Бүгінгі эфирім, шулай болып шыға енді ол, по-другому никак. Сағат 11-дан 9 минут өте. Пока еще 10 число, 10 февраля. У вас уже 11, вы уже, наверное, спите все, но понятно уже это дело. Шығамыз енді, как обычно, по разным темам, которые нам закинули на эфиры, так сказать. По этим темам будем выходить. Ассаламу алейкум, Мухаммад, брат. Что я хочу сказать. Сами видели, наверное, ночь, день была тяжелая. Сейчас я закину по каналам своим, по людям, так сказать, эфир. Этот канал у меня скоро, этот YouTube канал у меня скоро накроется. У меня уже предупреждение приходит. Закроют скоро его. Из-за того, что мне нужно там с компьютера выходить, у меня компа нету, и поэтому как бы нужно будет короче говоря, делать. Новый канал развивать. Видели, наверное, Телеграм поменяли еще. Что-то с Телеграмом произошло. Телеграм странный, другой стал. Странный Телеграм стал. Так, как обычно мы будем по новостям идти. Что там накидали нам? Начнем то, что Кушта Байрам последнее. Свободу Алсынову. С такой начнем темы. Этот Руслан Габасов закинул такую тему. Кто-то залепил где-то в каком-то районе Башкортостана свободу Алсынову на заборах везде, как он говорил, мечтал же на заборах кого-то видеть. Решили они это. Дуванский район, Республика Башкортостан. Дуванский район, не знаю, он рядом с Баймаком или нет, я не знаю, кто там, так сказать, осмелился это сделать. Комментариев нету пока. Чисто видите как. Видите как раз насчет Дуров заявил. Почему Телеграм, как раз я же вам говорю, как сменился Телеграм. Россия ограничивает доступ к Телеграм, пытаясь заставить своих граждан перейти на контролируемые государством приложения, созданные для слежки и политической цензуры. 8 лет назад Иран пытался применить ту же стратегию и потерпел неудачу. Он запретил Телеграм под надуманными предлогами, пытаясь заставить людей перейти на государственную альтернативу. Несмотря на запрет, большинство иранцев до сих пор пользуются Телеграм, обходя цензуру, и предпочитают его приложениям, подвергающим слежке. Ограничение свободы граждан никогда не является правильным решением. Телеграм выступает за свободу слова и конфиденциальность, несмотря на любые давления. Как-то так Дальше еще, наверное, речь есть, но что-то не открывает или надо... Нет, это скрин, оказывается. Поэтому, наверное, и смена получилась всего этого. Нехта что-то там, от Нехта кто-то скачал чуть-чуть. Как дальше идем по новостям, да ведь? Как у нас, как обычно. Сегодня делаем хорошее. Сабуров, который помогал бойцам. Герой России Александра Кузнецова, который, мотоциклы 10 штук. Примет мою маленькую помощь в виде этих мощных мотоциклов Эндуро. Они
обязательно понадобится там и в доставке помощи, в доставке провианта. Дай бог, чтобы ребята вернулись здоровыми и с победой. Ну а кто не знает, Александр Кузнецов — это легендарный ратибор. Почитайте о нем обязательно и поймите его огромный масштаб личности. Вот и поворот. Сабурова могут посадить в Казахстане за финансирование СВО. Общественные активисты написали на комика заявление в Генеральную прокуратуру и потребовали проверить видео, на котором Нурлан Сабуров передает бойцам подразделения «Легион Вагнер» Истра 10 мотоциклов. Впервые ролик был опубликован в телеграм-канале главы администрации Истры и секретаря местного отделения «Единой России» Татьяны Витушевой еще в июле 2025 года. Это же видео можно было бы найти в ВК-паблике «Лента по новостей под Москвой ЗЭ». Согласно закону Казахстана, за финансирование вооруженного конфликта грозит до 12 лет тюрьмы с конфискацией имущества. Ну, у него, конечно, уже и Россия конфисковала 160 миллионов, да, ведь дом, там всю вот эту фигню вроде бы уже ему не вернут. И, получается, и еще дома штрафанут, и вот тебе и на, блин, добегался, как говорится. Вот это и есть тот момент, когда ты хочешь усидеться на двух стульях. На двух стульях усидеться. Сегодня только до этого я вел эфир, говорил и узбекам, которые бла-бла-бла сидят в ТикТоке, короче, и воюют на стороне России против Украины. Я поражаюсь над людьми. До такой степени вот это, использовал сегодня слово алчность, вот эта алчность приводит вот это молодняк, каримовский и мирзияевский молодняк, идти даже на войну. Вас же никто не просит идти туда. Зачем вы идете туда? И тех, которые говорят, нас заставили, ну, как-то убеги, сдайся в плен, я не знаю, что-то сделай такое, избавься от этого. Мы же постоянно говорим это башкиртам и татарам, это все, не знаю почему, те люди, которые не касаются вообще этой России, пытаются на нем что-то еще заработать. Самый, ладно, главное, ты работай там, постоянно там мы говорим, дворники работай, ладно, да? Нет, уже как бы, нет, зачем им надо дворникам работать, если они могут убийцами работать? Ну, нормально же, да? Киллеры, убийцы, как бы получается, с Азии. Нормальная тема, да? Нет, идти, как говорится, убивать Москву, нет, они идут вообще невинных украинцев убивать. Вот это поражает. И самое главное, они убили или нет, неизвестно, но сами умирают. Если вы помните, в прошлом году попросил здесь один человек, я проводил эфир такой про одного какого-то моего адаша, Рустам его зовут, который пошел по каким-то непонятным моментам, пошел на войну. Ну, мы так предполагаем, он потерялся или точно пошел на войну. Ну, короче говоря, его нету, он исчез, он потерялся. Вот его мы, как говорится, искали, так сказать, везде. И подавали такие заявки. А потом второй, кто обратился, мы его нашли. Представляете, мы тоже так же попросили, найди, пожалуйста. Мы его нашли. И он нашелся, как говорится, на войне. Ну, так сказать, вышел он с группы «Ищу своих» там или что-то такое. Или тот вышел, Рустам вышел в поисках. Рустам вроде вышел в поисках, а тот второй в форме вышел, короче. Вроде бы труп, короче, что-то такое, короче. Но нету этого. Трупа еще нету. Короче, потека. Вот как так. Вот зачем это нужно им? И самое интересное, у них нет гражданства России. У них нет гражданства России, и они все идут на войну. И потом мне говорят, типа, я же россиянин, почему я не иду? Да, а почему я не иду? А почему вы идете? Зачем вам эти 200 тысяч каких-то кровавых денег? Зачем вы идете туда? Как можно этими деньгами, допустим, кормить, поить и так далее в Узбекистане свою семью? Вот это не могу понять. Ну тогда вы соберитесь, почему вы до этого в Сирию не шли? А что вы сейчас опомнились в русскую войну идти? Почему вы в мусульманскую войну не шли? В чем проблема? Почему вы не шли в другие какие-то акты террора? Почему вы туда не шли? Почему вы идете именно когда вас Путин позвал? Или вам русский язык ближе? Ну вы же не знаете арабский там или другие языки, вам, наверное, удобнее с русскими, да ведь? Потому что вас, как говорится, удобно чмырят, и вы как бы как чмошники идете в удобном месте.
Так получается, понимаете? И в итоге вот такие вот всякие люди, которые сопутствуют еще к этому, как у нас вот в Татарстане Тямаев, из Башкортостана, там до хрена вот это Оскан района, Башкортостанда Оскан района, группа есть, я вам в прошлых годах читал, я уже даже читать не хочу, недавно я заглядывал, там одно и то же, там они собирают на мавики, на пуфики, на огурцы соленые, они собирают постоянно эбишабилердан желар, окша, окша, вот это, вот это вот. Сами, грубо говоря, еле как концы сводят, и еще они собирают деньги на, получается, на войну. В их понимании это как будто бы спасение этих людей. Спасение. И я считаю, что это наоборот, как говорится, не спасение, а продвижение этой войны. В таком смысле, как, если бы ничего не давали бы, у них ничего не было бы. Они бы нуждались бы. Может, потом как-то они не шли бы. Там же ничего нету. Что идти-то? Вот как-то, может, у них вот так мысль появлялась бы, если вы бы не помогали бы. А вы помогаете. Вы, получается, запошляете. Запошляете, они идут. Это то же самое, как на концерт идти, только Кобзона. Как говорится, вы идете на концерт и запошляете только одного артиста. Постоянно платите одному, покупаете билет постоянно одному, и вы, получается, только он. Допустим, как Пугачева в прошлом, да, вот только ей даешь деньги, миллион человек, одному человеку принеси денег, короче, как получается? Это же банк получается, да? Получается, вы принесли в банк одному банкиру все деньги свои и просто отдали за билет, получается. Все, он богатый. А вы также, такие же бедные, блядь. То же самое. Но только, ладно, там артист, а тут же вы тащите в армию, то же самое вы даете, как говорится, народу своему, чтобы они там умирали. Почему это логичные вещи, вы не можете этого до сих пор уяснить? Вот это меня, не знаю, пусть вчерашнего накаляет вообще жестко все. 88-летняя Валентина Терешкова планирует снова баллотироваться в Госдуму на выборах осенью 26 года. И просто поражается. Дайте я ей покажу вам, бля. Они ненормальные, что ли? Вот я не могу понять. У них уже, блин, там горшок звенит, там, как говорится, крыша едет уже. Все уже, одной ногой они на могиле, они еще президентом хотят быть. Нәрсеге шундай халыклар туймас халыклар екен, а? Это что их насытит, кроме власти? Каримов сидел, блин, до старости, пока не сдох, блядь. Мирзияев сейчас, пока не сдохнет, будет сидеть. Путин сидит, пока не сдохнет. Рахмон сидит там. Алиев сидит, пока не сдохнет. Вот эти все черти. Казахстанский, кыргызский сменился, ладно, пока он будет сидеть, наверное, он еще молодой. Лет 50 он будет долбить своих кыргызов. Еще кто там еще, старики-разбойники? Моди, Поди, вот это тоже индийский старик тоже. Дегрот конкретный. Китаец тоже, 100-летний тоже, сидит тоже. Ким Чен Ын, ладно, более-менее помоложе, тоже будет сидеть, лет 50 еще будет сидеть, дрочить своих этих корейцев. Дичь полная. Если ее выберут, она станет самым пожилым депутатом, к окончанию полномочий ей будет 93 года. Опять коллективные просьбы от граждан. Коллективные просьбы. Шу, Эбины кем инда выбирать и цен, блядь, а? Я же говорю, молодым надо открывать все, молодым, блин. Врачей, главное, старых выгнали, молодым сказали освободить место. Врачи сейчас сидят на пенсии, в России врачи, блин, адекватные, а пришли какие-то обезьяны молодые, которые ни хрена не умеют. Нет, оставить 50 на 50 сделать, чтобы 25 молодых, 25 старых, чтобы обучать тех молодых. Нет, пришли, блядь, эти долбоебы, которые скальпель даже в руках не держали, не умеют. И вот они сейчас будут править этим маскарадом, блядь, операционным. В медике эти педики. А старые с умами, которые читали СССРские, хоть мы говорим плохие книги, но читали адекватные книги, а не то, что сейчас они проходят, они более компетентны в своих медицинских обстановках были. Вот мне даже, когда в Уфе делали какую-то операцию на ногу, человек был высшего пилотажа, так сказать, в этой больничке, моей больничке, как говорится, в Уфе. Ну, имеется на районе, даже на районе. Поэтому я считаю, что старые, те, которые, мы говорим, плохие там, они лучше.
лучше тех молодых, которые сейчас, не учась, покупали дипломы и так далее, и так далее. Поэтому я считаю, что вот таких обезьян, получается, пусть сидят дома, а вот врачей пожилых надо, наоборот, оставлять. Особенно хирургов и так далее, которые с головой дружили в свое время. Так, очень много всякой истории позакидывали сегодня. В нацистской Германии евреями считались люди, у которых не менее 3 бабушек или дедушек были евреями. Они были лишены гражданства, права занимать государственные посты и служить в армии. Однако, если еврейских бабушек и дедушек было только 1 или 2, человек считался полукровкой и назывался термином «мишленги». Мишленги, ни хрена себе. Тысячи мишленги служили в немецкой армии солдатами и офицерами, некоторые из них входили в генералитет. Одно время в немецких газетах публиковали снимок идеального немецкого солдата, голубоглазого блондина в каске. Этим солдатом был Вернер Голдберг, отец которого был евреем. Ну вот, видите, вот. Наверное, он, если уж на фото его. Вот этот был генералом или кем там, да? Еврей. Получается, значит, если это, получается, в нацистской Германии считалось, да, и вот они служили, получается, и, получается, евреев убивали. Ну, круто же. Получается, в нацистской Германии также внутри этого хирова, Гитлера были евреи, Получается, они сами своих сжигали, а потом говорят, нас сожгли, Кто вас сжег, Сами себя и жгли вы, идиоты, Сейчас то же самое. Там путинасосы, тут украинцы. Один черт. Вы друг другом творите, Один черт. Там и половина украинцев, половина рулят евреи. В России то же самое. Все евреи рулят. Умирает быдло население внутреннее. То же самое, А здесь прям в генералитет отходили. В немецких газетах публиковали снимок идеального немецкого солдата. Вот тысячи мишленги служили в немецкой армии. Типа метисов, да, как у нас привыкли говорить, метисы. А у них вот мишленги, Ой. Вот. В Казахстане тайно понизили русский язык. В проекте новой Конституции Казахстана изменили формулировку о русском языке. В проекте новой Конституции Казахстана произошло малозаметное, но фундаментальное изменение статуса русского языка, которое кардинально меняет его положение в официальной сфере. Власти республики приняли решение отказаться от формулировки о равном использовании русского языка в государственном, заменив ее на более слабую наряду. Лингвистическая рокировка слов «тен» равный на Катар, наряду в 9 статье основных законов, фактически лишает русский язык паритета в государственных организациях и органах местного самоуправления. Ну, альхамдулилля. Альхамдулилля. Я сегодня тоже говорил же, тихо-тихо, Казахстан делает свои движухи. А другие спят. Узбеки, кыргызы, таджики вообще в отсосе где-то там, Непонятно, чей член сосут они там. Ну, вот они там в Азии сосут, пиздец, Но явно путинасосовский. Путинасосовский член они сосут там. До сих пор, не вытащат вымя, Путина, так сказать, со рта своего. Скукоживается, ужимается пространство колониального наследия Российской империи СССР. Долго по человеческим меркам, но стремительно с точки зрения исторического процесса бывшая колония Москвы избавляется от последствий политики русификации. Ну, вот хорошую тему затронул Батыр Талпар. Я мен сізге әр уақыт сөйленбейді енді. Башқұртстан và Татарстанда орыс тілін сразу біз жоғалтамыз. Габбасов Айсинні қылығы білән біз ішлемейміз. Габбасовның Айсинні білән методы бізге туры келмей. 30 жылдан соң Габбасов айтты, орыс тілі жоғалашақ. Жоқ. Орыс тілі мына біз кіргенше жоғалашақ, Алла берсе. Біз кіреміз, бір қадам ғана басик, Башқұртстан мен Татарстанға, азат Башқұртстан мен Татарстанға, біз оларға қатылы, если я выживу, как говорится, в этих канителях жизни моей, как говорится, как мы заступим, как говорится, свои земли, иншаллах, свободные земли, русского языка не будет сразу. Сразу все мәктәпләр, бүтін дәшкалята, бүтін садик, бақшалар, бүтінісі башланашақ өзіміздің тілде, автоматом. Пусть олар сөйләшсенләр орыс тілінде. Разница жоқ мұнда. Но китаплар, бүтін әдәбият, бүтін нәрсеге келе тұрған нәрсе біздің тілге сразу автоматом көшәшәк. Это будет очень такой дерзкий подход будет. Почему? Потому что нужно показать
где, так сказать, раки зимуют, этим узкожопым, чтобы они не кичились своим языком, чтобы они не думали, что только их пропаганда будет работать по жизни, блин. Поэтому Башкортостан и Татарстанда birinchi урыс тілін югалтырға, birinchi. Хоть не шлягис, между собой хоть на китайском разговаривайте. Как хотите, что делайте, но книги, литература, библиотеки, все будут сожжены. Эти русский языкны вообще китапланы югалтырға, яндырып югалтырға, бүтінісін, блядь, күйдіріп, ана, пища топить, как говорится, раздадим людям, пусть топят печи свои, как говорится, у себя, в бане топят пусть. А начнем печатать, не жалея даже дерева и бумаги, начнем печатать свои книги на своих языках. Башкир һәм татар телендә. Все, вот как-то вот так будет это все дело выглядеть. А то, что у вас в мозге останется этот, как и у меня, русский язык, ну уж сдохнем, тогда и заберем с собой этот язык. А потом уже начнется новое поколение, которое уже родится, иншаллах, башкирт һәм татар телен өйрәнеп туыла. Үйдә дә только башкиртча, татарча сөйләшә торган семьялар күбәяргә тиешләр. А урыс теле вообще эшләтелмәскә тиеш. Эшләтегез башка телне, но урыс телен түгел. Вот ничектер шулай. А с кем вы захотите взаимосвязь делать, учите друг друга язык. Марийцами марийский учи. Марийц пусть татарский учит. Чуваш пусть татарский учит. Ты учи чувашский. Дагестан также, дагестанский учите. Туда-сюда. Вот как-то вот так будет. Какой-то придумайте уже общий язык. А общий язык, как здесь вот тоже возникали, разговаривали один раз Кутаев, с Русланом Айсином вели два Руслана, короче, так скажем, вели эфир, помните, я еще говорил про их тоже. Они нарсайттелер. Ну, пока будем русским языком пользоваться, Кутаев сказал. Ну, вот как-то и будем пользоваться, пока мы живы, и будем пользоваться этим языком, а потом дальше больше уже к этому моменту, лет 50 пройдет, мы образуем свой какой-то язык. Какой-то без русского языка. Вот и все. А и русский язык отойдет на хрен знает какой фланг, блин. В плане того, что мы его даже пользоваться не будем. Они вот между собой пусть разговаривают, потом украинцы, белорусы, русские между собой пусть лялякают, и все. И все. Вот, допустим, здесь, если мы сравним такой момент. Босния, Сербия, примерно они друг друга лялякают. Вообще другой язык, кстати. Вот этот язык другой, сейчас скажу. Вот этот албанский и Косово. У них как бы, они чуть-чуть понимают друг друга, но сербский они ненавидят и вроде что-то тоже, вот, вроде понимают, но что-то, ну не до такой степени. У них вообще другой язык, там язык сломаешь. Албанский и косовский, это вообще пипецовский язык, короче. Я же когда-то даже уточнял, что за язык это. Это, так сказать, если хорошо копнуть, это какими-то языками связано с лезгинами. В Дагестане лезгины есть же, вот одной какой-то группировки это. Албанский язык с лезгинским какой-то он что-то вот такое вот. Что-то такое вот. Лезгинский и албанский, вот что-то такое. Это вообще рядом не стояло нашим тюркским языкам и так далее. Никому оно как бы не подходит, короче говоря. Вот так вот. Как-то так. Поэтому по языкам будем на месте уже определяться, а без аңларбыз. Казах, узбек, кыргыз, мы друг друга поймем. Нам вообще проблем нет. Так. Башкирский экстремиум. Азатлыкка ынтылу. Вот что Будулай говорит. Никто другой не может пройти твою дорогу, только ты сам. Никто другой не может пройти твою дорогу, только ты сам. И не уставай в пути. Я много прошел по земле, парень. Земля не может утомить идущего. Утомляет злость, неверие, отчаяние и одиночество. Лишь бы не уходило назад то, к чему стремишься. Лишь бы не оставалось позади то, к чему спешишь. Да, а мы, Будулайчик, спешим к свободе. Поэтому и Украина должна быть свободной, и Крым должен быть свободный, и остальные государства, как сегодня высказывался, и Каракалпакстан должен быть свободный.
И курды должны свою землю приобрести. Курдам тоже нужно выделить. Вот это я теперь постоянно буду высказывать. Курдам тоже нужна земля. Потому что каждый, кто хочет свою независимость, своего президента, свой паспорт, свои деньги, свое правительство, он должен, как говорится, выдвигать себя. Он должен выдвигать себя, хоть куда выдвигайтесь, создавайте свои какие-то гарнизоны, действуйте, воюйте, хоть что-то делайте. Как-то так. Тут вот здесь вопрос был. Привет из Украины, салам алейкум. Про Сабурова что скажешь? Ну, что про Сабурова сказать? Сабуров поработал с русскими, бабло зарубил. Теперь он не нужен стал. Не нужен стал. Вот я сегодня до этого эфир вел, я же высказывался тоже. Узбеков тоже использовали, да подметались дворы Москвы, блядь. Иди нахуй, сказали. Вот и все. И Сабурова также. Но Сабурову повезло, он один. Среди 20 миллионов, как говорится, казахов, он один, так сказать, можно сказать, там мелочь, так сказать. Это не видно будет даже. А вот узбеков видно. Из 37 миллионов минимум во время Каримова было, тогда он говорил, Каримов, 6 миллионов шароебицы где-то в Москве, в России. А сейчас, я думаю, не только 6, а 17 миллионов, можно сказать. Наверное, 37, а 20 дома, а 17 на улице. Вот так можно так сказать. Потому что со времен Каримова уже столько изменилось, что, блин, чуть ли, блин, весь Узбекистан не переехал в Россию. Понимаете? А теперь уже сливают их, потому что они уже достали всех, не хотят, как говорится, с ними работать, и берут индусов. Вот и все. Почему? Потому что времена меняются. Времена меняются каким образом? Даже вот здесь, в Европе, получается. Арабы всю жизнь надоели, черные всю жизнь надоели. Все, они тоже хотят все. Они уже в лицо говорят, вы уже беженцы, достали нас. Они уже все в лицо говорят. Украинцы накалили уже за вот эти 4 года. Украинцы надоели им. Мы надоели, само собой. Мы из России тоже надоели им. Вот такая ситуация здесь происходит. Поэтому каждый должен жить у себя дома, блин. А дома как жить, если там какой-то гестапо Путин нападает, мы не можем выйти из на этого независимость свою не можем получить. Я бы с удовольствием жил бы в Уфе, в Башкортостане. У меня замечательная страна, альхамдулилля. Чем вот это, блядь, канитель, сижу вот здесь, в тюряге, блядь. Оно мне надо, нет? Поэтому, когда речь идет, блин, о бомжатстве, бомжатство происходит именно в таком флаконе, что когда у тебя нет документов, ты бомж. Когда нет документов. А то, что твои документы там дома, это твои документы дома. Вот здесь, если у тебя нет документов, ты бомж. Вот это нужно уяснить каждому. Мы здесь, так сказать, без документов бомжи. Вот и все. Получается, нам какую-то хрень только дают, бумажку такую, которую мы типа тут находиться можем. Ну, как вот в России дают регистрацию, или там патент его называют, как хотите. Вот, все, вот это регистрация. Все, мы можем, вот мы зарегистрированы вот в этой тюрьме. Все. Остановят, показываешь эту шнягу, вот этот пластик. Вот здесь сижу, все, давай, до свидос. И все. И отпускают. Никто не ловит. Да здесь и не ловят, я не видел, чтобы кто-то тут ловил, блин. Вообще, по крайней мере, говорю. И вот, и думайте после этого, что здесь система не как дома. Дома ты свободный. Ты можешь в любое место позвонить, сказать, я хочу работать у вас. Есть работа? Он говорит, ну, приходите завтра на собеседование. А здесь ты не можешь так позвонить. Ты никому не можешь тут позвонить, сказать. Они скажут, есть у тебя ВНЖ, есть у тебя паспорт. Начинается, есть у тебя банковский счет, есть у тебя еще что-то там. Вот как-то так. Здесь так. Вы не думайте на расслабоне. Это украинцам дали расслабон, им дают какую-то бумажку, они могут спокойно жить и работать, потому что у них другая система там. Там в Германии по-другому, здесь по-другому, везде по-другому. У них как бы пока зеленый свет. Но им тоже начали прижимать, их тоже начали потихоньку выжимать и сказали, гудбай, катитесь нахрен, скоро будет вас тоже гнать по шее. Ну, конечно, украинцы хрен отсюда уедут, потому что кто поедет в развалюху? Там же надо строить, там же города надо строить. Там сейчас серая зона. Что там делать-то? Там нехер делать, блядь. Бегают там, наверное, кабаны, и то, если они остались там, жрать нечего.
Так, в Госдуме поспешили опровергнуть слухи о замедлении Телеграм. Зампред комитета по информационной политике Ющенко заявил, что вопрос замедления мессенджера в комитете якобы не обсуждался. Но, по его словам, Роскомнадзор может начать блокировку, если возникнут претензии к соблюдению законодательства. Ну, я не знаю, я вот вчера заметил одну вещь, я посылал одно видео, хотел отправить в сторону дома, так сказать, видео, оно не пошло. Вот вчера или позавчера у меня такое замыкание было. Пытаюсь отправить, не идет, блин. Со всех телеграммов я попытался отправить, не идет. Вот в этот один момент была какая-то перезагрузка. Что произошло, я не знаю. Оно не шло. Показывает восклицательный знак. Отправляешь восклицательный знак. Отправляешь восклицательный знак. Вот я именно в сторону России отправлял, в Азию отправлял. Не восклицательный знак идет, блин. Потом вот это прошло как-то, блин. Потом что-то произошло, и оно отправилось. Не знаю, что произошло. Почему так произошло. Глюк, короче, был, точно, блин. Что-то лазили они там, я думаю. Так. Насчет Каракалпака уточните исторические моменты. Подтвердили замедление официально. Ну, наверное, значит, как может народ требовать суверенного государства на бывших землях Хивинского ханства? Ну вот Каракалпакстан, если там, как говорится, живет Каракалпакстан, да, ведь, и он хочет свое отделение, вот они же откуда-то оттуда появились там, значит, их земля, получается. Как-то же они туда заглянули, попали они туда, вот как у нас эти, калмыки, калмаклар, да, как казахи говорят, калмаклар. Вот эти калмаки же тоже попали туда, в Калмыкию. Мы же у них не будем отбирать землю. То же самое. Вот они уже засели там, все, это их земля. Поэтому, если они хотят независимости, они будут независимы. Калмакам тоже мы дадим независимость. Проблем нет, пусть живут. Проблем никаких нет. 65 человек сидят, спасибо. Вот поэтому, как говорится, всем свою землю, как говорится, нужно отдать. Не надо быть хапугой, жмотами какими-то, я не знаю, захватчиками. Почему? Потому что тем самым мы не отличаемся от Москвы. Вот это меня и выбешивает, что почему это не решается даже не с нашими землями, а вот этими уйгурскими землями. Почему Восточный Туркестан не освобожден? Это даже до меня он там, в Туркестан этот был. Точнее, в Китае он. Я никогда не слышал, что Восточный Туркестан был отдельно от Китая. При моей жизни я не слышал. Я не помню такой какой-то новости, истории, я не помню. Поэтому, исходя от этого, значит, он был тогда уже. Тогда, когда вот и правильно говорят, когда коммунизм разделил это все дело и отдал все это Китаю. Все, вот с тех времен они там, в рабстве, так сказать. И почему все отделились, а они нет? Почему же вот братские народы, так называемые, казахи, узбеки, кыргызы, почему им не дали возможность, там сказать, освободить от китайцев? Понимаете, вот открытый вопрос это. Никто не может это ответить. И самое главное, там китайцы сейчас шмырят, не только же, вот здесь же я с уйгуром вел один раз эфир, если помните, там еще в другом лагере, когда я жил, он сказал, что там и казахи есть. Получается, не только уйгуры там есть, и казахи есть. Всех по одну гребенку чмырят. В тюрьмах и казахи есть, оказывается. А что не помогаете-то своим, блин? Понимаете, у всех есть свои какие-то нюансы. Допустим, были бы где-то татары. Представили, когда-то приперлись какие-то афганцы, мы, говорим, мы татары. Какие нахрен вы татары, блядь? В Афганистане мы, говорим, татары, блядь. Я охерею просто, блядь. Посмотришь на них, он ни хрена на татар не похож. Как недавно еще какой-то ролик видел, я, говорит, казах с Афганистана. Я даже охренел. Я говорю, он ни хрена, я в Инстаграме видел, написал, он ни хрена на казаха даже не похож. Давайте каждый сейчас будет приходить с другой стороны, говорит, я вот такой-то, блин. Да ты обоснуй, кто ты, блин. Он вообще не похож на казаха, говорит, я казах. Явно видно по его лицу, что он этот какой-то светлый паштун. Примерно вот такой он. Даже он не афганец. Он паштун или что-то в этом роде. Он рыжий такой. Рыжий, светлый такой. Желтый, так сказать. Он не афганец. Афганцы черные бывают.
большинство. Ну, конечно, у них тоже микс есть, но ну ни хрена у него нет казахского. Ну, как-то так, блин. Поэтому, когда мы точно уже уверенно знаем, что там вот есть уйгуры узкоглазые, их ни с кем не спутаешь. Уйгуры. Они даже свой язык знают. Почему мы не помогаем им? Почему мы не освобождаем их? В чем вопрос? Как-то так вот. Вопрос открытый. Азербайджан вслед за Арменией подписал с США хартию о стратегическом партнерстве. В церемонии подписания участвовали президент Азербайджана Ильхам Алиев и находящийся визитом в Баку вице-президент США Джей Ди Венс. Документ затрагивает широкий спектр сотрудничества от транспорта и энергетики до кибербезопасности, искусственного интеллекта, а также взаимодействия в сфере безопасности и обороны, включая борьбу с терроризмом. Ну, понятно, короче. Решили от России отнекаться, снюхаться с Америкой. Ну, это как бы нормальная тема. Бывшие российские вице-премьеры живут Илья Клебанов, Израиль, Альфред Кох, Германия, Аркадий Дворникович, США, Александр Халапонин, Израиль, Алексей Кудрин, Израиль, Яков Уринсон, Израиль, Максим Акимов, Израиль, Игорь Шувалов, Австрия, Виктор Христенко, Испания, Ольга Голодец, Испания, Анатолий Чубайс, Италия. И ни одна пропагандистская сявка не вякнула в сторону этих непредателей. Само собой. Исемләрін оқыдыңызмы соң, блядь? Бүтін яхутлар ләсәң бұлар. Бүтінісі еврейлар мында, блядь. Имена, и города, и все относятся им, блядь. Всякие вот эти Александр, Аркадий, Альфред, Илья. Пипец, короче. А что, эти кацы, мацы, ни при чем, что ли? Тоже в этой категории вроде бы, нет? Замедление телеграммы – это борьба с НАТО, а неудобства россияне могут и потерпеть, заявил депутат Госдумы Гурулев. Как вы думаете, поверят ли Гурулеву россияне? Лично мне кажется, что да. Ну да, и с такой фоткой, короче, помните в прошлом году? Какой-то антиевропейская шапочка. Так сказать, блин. Дебилизм. Ну вот, да, тут прям весь день, оказывается, видите, я отстал от новостей даже. В 3:41 закинут этот смс. Роскомнадзор начнет ограничение работы Telegram. Но я здесь не заметил, что есть ограничения. Наверное, только в России это будет ограничение. Только вот то, что вчера смс мой не дошел. Или позавчера. Ну вот, наши, так сказать, земляки, дети наши, так сказать, мы их дети, точнее, да? В прошлом, как и жили бедные люди. 105 лет назад русская власть пыталась сломать башкир голодом. В феврале 21 года русская власть начала голодомор в Башкортостане. Вот, кстати, в феврале, оказывается, да? Ужас. Забирая еду, скот и зерно, целые семьи и деревни были уничтожены. Голодной смертью умерло более 650 тысяч человек. Целыми семьями умирает с голода. Обязательные госналоги продолжают душить их. Кому платить нечем. Тот продает последнее. Многие всю зиму питались древесной корой. Если так будет продолжаться, они умрут все. От этого народа останется лишь название, имя в истории, рассказывал башкирский писатель Маджид Гафури. Несколько детей умерли прямо в здании школы. Учительница Муртазина Зайнаб 9 лет рассказала, что питалась корой осины и тухлой рыбой. Ее мать умерла от поедания сырой кости лошади. Писал очевидец событий, учитель из Бирска. Сегодня мы и чтим память погибших башкир, вспоминая их страдания и мужество. Помним, что голод 21-22 года преступления против мирного башкирского населения направлены на подавление и уничтожение народа. Мы знаем, что башкирты сбросят оковы и будут свободным народом на своей земле. Нами больше не будет править палачи наших предков. Иншаллах, так и будет. Поэтому вот такие вещи, наверное, мне кажется, и узбекам, наверное, надо показывать почаще, чтобы они не охуевали, как говорится, вот сюда, Европа кивалот, нахуй, блядь, не борзели. Вот это вот нищету, вот это все, да, ведь мракобесие бывших наших предков показывать надо почаще, наверное, по каналам, по интернетам, особенно узбекам, которые, блядь, из 37 миллионов, блядь, пытаются охуеть, блядь, на планете. Поэтому не забывайтесь, каждый был вот такой в прошлом, каждый. Из каждой нации был вот такой, блядь, лаптоеб, так сказать, блядь.
Только в кожаных вы ходили в одно время, в лаптях русские ходили, но хули-то кожа, блядь. Тут видите как? Когда у вас еды нету, вам нахуй сапоги кожаные нахуй не нужны, блядь. Жрать начнете все подряд, блядь. Поэтому, наверное, почаще вам вот таким пидорам, блядь, надо объяснять, блядь, постоянно, наверное, блядь, тыкать носом, нахуй, чтобы вы не охуевали. Вот мне с детства почему-то вот воспитали вот это, чтобы я не охуевал, блядь. И я это себе тоже воспитываю, блядь. И когда с детьми я жил тоже так же, блин, я максимально брал, так сказать, то, что можно, а то, что нельзя, не хулезь, блядь. Поэтому, когда вы, получается, лезете уже, блядь, нахуй, выше крыши, получается, чуть-чуть нужно опускать свой, так сказать, нос пониже. Быть, блядь, чуть-чуть с людьми, блядь. И когда вы, блядь, начинаете охуевать в дальнейшем, да, у вас получается быдло население. Быдло население смотрит на вас и учится от вас дальше. Получается, мой же отец вот такой, с кибером, блядь, с высокомерием, я тоже буду таким же, блядь, нахуй. Я тоже буду лихачить, я буду тоже таким же, блядь, ублюдком, блядь. Вот как-то так, блядь. Поэтому чаще на историю смотреть, чаще надо спускаться вот таким моментом, блядь, это касается всех, по идее, блядь. И потом только вы будете, наверное, людьми, блядь. А то, блядь, Европа и Хиолеп, нахуй, я увидел Европу, нахуй, и охуел, блядь. Все. Моя твоя не понимать, нахуй, и мне похую все. Так не бывает, нахуй, блядь. Все вернемся, блядь, нахуй. 2 метра вниз, блядь, все вернемся, проблем нету. Понимаете, все вернемся. И будете только в одном кафене, так сказать. А может и голые вообще будете. По идее, где умрете, непонятно. На войне, может, на запчастях, непонятно. Так, идем дальше. Ни один потомок президентов США не переехал на ПНЖ на Россию. А почти все потомки генсеков СССР и современной элиты России живут на Западе. И да, они там загнивают и вам завидуют. Это древний обычай скреп. Ну, как-то так вот. Правильно сказано. Россия сейчас это несущийся на всех парах бронепоезд. Он обмотан георгиевскими ленточками, он украшен буквами «С», он палит непрерывно из всех стволов. Люди в бронепоезде довольны и веселы о том, что тормоза не работают, а рельсы впереди заканчиваются, люди не знают. Точнее, о том, что тормоза не работают, а рельсы впереди заканчиваются, многие знать и слышать не хотят. Также думают, узбеки также думают. У узбеков такая же херня, если это сравнение дается таким образом, для всех это касается, что в Узбекистане они думают, что они куда-то там, блядь, нахуй, не знаю, блядь, получив независимость, выше крыши, блядь, нахуй, там шапки можно закидательством заниматься, блядь, и так далее, но забываются о том, что приехав в свой Узбекистан, они понимают, что ебаный в рот, блядь, газа нет, блядь, света нет, блядь, дают по чуть-чуть, блядь. А там что-то, блядь. На машине проедешь, штраф, блядь, бешеный, блядь. Гоняют по скоростям, блядь. Потому что штрафы, камеры везде, блядь. Охуеть жизнь, блядь. Коммунизм, блядь. Пиздец, блядь. И после этого они вылетают из этого депрессника, попадают, блядь, охуенную, правильную Европу, поражаются этим, блядь, заражаются этим, блядь, и ловят, находят какой-то, блядь, хайп для себя. А потом, блядь, домой опять едут, ебаный в рот, опять. У разбитого корыта, нахуй. Продвижения нету, блядь. И нихуя ваши деньги не спасут. Почему? Потому что вы все только себе, блядь, нахуй. 10-20 пальцев у вас было бы все в себе только. Не для народа, блядь. Народ нахуй, блядь. Пусть бедствует, нахуй. Только я буду, блядь, нахуй богатым, блядь. Вот такой система сейчас. Эгоистическая. Так, Донецкая область, 25 октября 1970 год. Славянский, на заборе городского рынка обнаружена рукописная листовка следующего содержания. Молодежь, протестуйте против существующих порядков. Да здравствует анархия. Кока-кола. Приняты меры к розыску автора и распространителя листовки. Кока-кола как лидер протестных настроений в СССР 1970 года. Ну вот, видите, как напечатано. Ну, как бы, уж не видно здесь, наверное. Короче, напечатано этими. Так, машинка печатающая. Как бы автора хрен найдешь точно.
Честно говоря, мне нравится, что я молдаван. Давайте поменяемся национальностями. А какая у тебя? Флаг скидывает российский. Нет, спасибо. Ответ. Одного не пойму. Считает, что независимость во всех ее проявлениях в жизни это всегда хорошо и крайне желательно. Например, независимый человек, личность, характер, художник, независимая женщина, независимое мышление, мнение, точка зрения, взгляд, суждение, подход, выбор, независимый обзор, премии, рейтинг, оценка, независимая пресса, СМИ, фонд, источник социологии, опрос, СНГ, Содружество независимых государств. Независимых государств. Независимый кандидат, депутат, соглядатель экспертизма, арбитраж, орган, суд, сертификат, статистика, независимый консультант, оценщик, аудитор, контроль, профсоюз, независимая комиссия, регулятор, отчет, независимый разработчик, подрядчик, производитель и так далее. И так до бесконечности. Но почему тогда независимость отдельно взятого народа это уже сразу экстремизм? Но тут я и добавлю. Содружество независимых государств. Что-то я не вижу. Не вижу, как СНГ, оно отдельно. Что-то я не вижу, что она отдельная, блядь. От Москвы, блядь, да, сука, вы не можете даже пернуть отдельно, блядь. Москва скажет пердеть, вы начинаете пердеть. Скажет заткнуться, вы затыкаетесь. Я не вижу у вас, блядь, нахуй независимости, по идее, блядь. Это как-то странно, блядь, звучит от башкирского экстремиума. Странно звучит, блядь. Ну, конечно, он говорит, блядь, от того понимания, что, блядь, почему это независимость, отдельно взятый народ, это уже сразу экстремизм. Да, и он как бы намекает на Башкортостан. Но я намекаю, как говорится, на то, что у вас есть независимость, но вы полномочия не имеете этому. Вы не можете пользоваться этой независимостью, блядь. Срамота одна, блядь. И в этой срамоте пытаетесь, блядь, нахрен еще что-то быковать, блядь. Быковать. Вот как можно, блядь, в своем независимом пространстве быть быдлонаселением, блядь. Вот это меня вымораживает. Базара нет, блядь, нахуй. У нас не было бы этого путинасоса, мы бы уже точно жили бы по-другому, блядь. Мы не позволили бы ни диктатуру, нахуй, блядь, ни всякой хуйни, блядь. У нас точно этого не будет, блядь. Это мы точно, блядь, организуем, чтобы этого не было, блядь. Башкортостан, блядь, Татарстана никакого, нахуй, Хабирова там, или Каримова, нахуй, или Эмомаля Рахмона, таких личностей у нас точно не будет, блядь, нахуй. Такого точно не будет, блядь. Уже как бы там не будет у нас, нахуй, вышестоящего, нахуй, так сказать, путинасоса, который бы нас бы, так сказать, блядь, заказал бы или убил бы. Как-то так будет, блядь. Поэтому внутри Башкортостана разборки будут внутри Башкортостана. Без других каких-то, нахуй, посягательств. Как-то так, блядь. Поэтому всегда я трезвоню узбекам 37 миллионов, блядь. Почему же у вас нету нормальной независимости? Почему вы поете этот серкуёж, урулькам, и нихуя у вас не серкуёж, блядь? Почему у вас не серкуёж, блядь? А? С 91-го года у вас не серкуёж, блядь. Не циркуляция, блядь. Даже может у вас нет такой, блядь, интриги, блядь, к этому своему, блядь, правительству, чтобы как-то, блядь, его сменить, блядь, что-то сделать, блядь. Даже кыргызы это сделали 3 раза, но вот сейчас что-то не идет дальше, блядь. Ну, иншаллах, у кыргызов скоро закипит одно место, они 4-го тоже поставят, блядь. А почему-то Казахстан пока не делает, Узбекистан не делает, таджики вообще пиздец, нахуй, пиздой накрылись по полной программе. Эмомали Рахмон сидит, блядь, с 91-го года, блядь. Сука, ему ебаный в рот, это он полжизни своей просидел там, блядь, 26 и там 9. Типа, сколько получается? 35 лет, блядь, 35 лет Эмомали сидит, блядь, вы охерели. Как можно 35 лет одним президентом быть, блядь? Че он, хан, падишах, что ли? Каримов, если бы пидор не сдох, вот то же самое у вас было бы, одно и то же. Мирзяев, как бы продолжение его, тут ничего не изменилось, по идее. Заграничные дочери Хабирова, Светлана и Рита, это только часть общей российской схемы по выводу наследников капитала в Европу. Я уеду и жить в Лондон, как пели Лепс и Тимати. Лондон и Вена – это традиционные гавани для серых капиталов из подсонных стран. Ты верный башкирин. Помирай в мясных штурмах за развалины какого-то Покровска, а ради Хабиров все свое потомство вывезет подальше от ограбленной им Башкортостана и будет жить по кайфу. Да, этим самым мы можем даже, опять-таки, сравнивать Гульнару Каримову. Гульнара Каримовна, малая, блядь, Лондонда яши.
Он же там, блядь, оттуда кричал, орал, блядь. Дедушка бьет мою маму, дедушка, блядь, так делает, дедушка так делает, поэтому я здесь съебался сюда. Вот так, короче, получается, внук, нахуй, чмырил, блядь, своего деда, блядь, Каримова. Как он, получается, им не давал то, не давал это, нахуй, потому что Каримов, наверное, что-то отрезал им, блядь, нахуй, так сказать, дотацию ихнюю, блядь, воровскую дотацию. И поэтому внук рот открывал, находясь в Англии. Да у вас то же самое, блядь, нахуй. Че, у Мирзяева дочь куда-нибудь не съебется? Если, блядь, уже мы прекрасно знаем, что даже в Париже, блядь, нахрен, есть какой-то ебаный магазин, нахуй, узбекский. Это, блядь, магазин второй дочки вроде бы, блядь. Не Карим, Каримова второй дочка, как ее звали, нахуй, Лола Каримова или как, блядь. Вот ее магазин вроде бы, блядь, нахуй. Узбекских, блядь, всяких, нахуй, тарелочек, морелочек, нахуй. Это ее магазин, мне так сказали, как говорится. Ну, вот как-то так, блядь. В Париже, блядь. Бог я там его, блядь, уеду, магазин очевидно. Понимаете? Классно же, блядь. Классно, блядь. А узбеки зато пусть подметают Москву, зарабатывают честным трудом, как мне вчера вдалбливали, блядь, в группе говорили. Мы, говорит, честным трудом зарабатываем, блядь. У нас, говорит, мы по визе приехали, блядь, мы честным трудом зарабатываем, нахуй, блядь. Ну, зарабатывай дома, блядь. Хуй ты в другую страну приехал, блядь. Чё ж у тебя, блядь, в стране что-то непорядок, ты приперся, блядь. Ни войны, ничего нету. А чё ж ты ездишь, блядь, по странам, блядь, как бомжара, блядь. Пропаганда для самых маленьких в детсадах РФ начали показывать спектакль о зайце, который решил пойти служить в армию. С раннего возраста детям прививает новый шаблон поведения, которым смерть на войне – это норма. Ну вот. Вот это сейчас болезнь, эта болезнь перейдет и к вам. Проблем нету нахрен. У вас то же самое будет, блядь. У вас то же самое, блядь, в Узбекистане, везде в Азии будет то же самое, блядь. Вот эта зараза перейдет и к вам, блядь. Нет, блядь, нахуй, вместе собраться, блядь, уничтожить эту заразу. Нет, нахуй. А чё, блядь, моя хата с краю, блядь, нахуй я буду уничтожать, блядь, узкожопых. Мы же с ними десна целуемся, блядь. Мы же метем, блядь, улицы Москвы, блядь. Нахуя их ебашить-то, блядь? Мы же их деньги хотим взять, блядь. Зачем убивать русских? Мы же их не деньги хотим, блядь. Как-то так звучит сейчас, блядь, со стороны узбеков, блядь. Понимаете, как-то вот так, да? Некрасиво, да, ведь, блядь? А так и получается, блядь. Получается, Москва сейчас выгнала их, я их сколько звал в Европу, понаехали, так сказать, теперь в Европу, теперь Европа охуевать будет от узбеков скоро, вот посмотрите. Это еще только начало, блядь. Лет 5-10 пройдет, тут красота будет, кишить нахрен. Весь Самарканд, Узбекистан, все переедет сюда, блядь. Вся Европа пиздой накроется, скажет, ебаный в рот, нахуй, опять эти узбеки, нахуй. И тут пиздец будет, вот это я вам говорил, блядь. Я же говорю, блядь, откройте Луну, узбек туда полетит первым. Космонавтом будет нахрен, испытателем. Сдохнет, но полетит, блядь. Так, живешь в Уфе, кажется, что все терпимо. Есть проблемы, есть тревога, но в целом жить можно. Это столичный фильтр. Пока смотришь из центра, трещины на окраинах не слышно. А в районах идет медленное вымирание. И Калтасинский район здесь не исключение. Причем это далеко не самый запущенный случай. От переписи к переписи общая численность населения Республики Башкортостан держится почти ровно, но внутри региона начинается распад. Кто-то еще держится, а кто-то уже исчезает. Корень проблемы простой и неприятный. Башкортостан развивает как обычную российскую область, а не как автономная республика с реальными полномочиями. Самостоятельности нет даже в мелочах. Ресурсы выкачивают, управляют по указке, а за провалы отвечают люди на местах. В первую очередь это бьют по демографии. Москва не способна создать человеческие условия для жизни в районах, отдать нам полную экономическую и управленческую свободу не может, потому что боится сепаратизма. В итоге социальный лифт для деревни остается один, так называемая специальная военная операция. Но вопрос не в том, сколько людей уехало на войну, это следствие причина в том, что десятилетиями не строят нормальной жизни, нет работы, нет отдыха, нет медицины, а социальная инфраструктура деградирует. Даже если в район вернутся 2-3 тысячи разбогатевших на войне, это не решит ничего. Часть сопьется, часть уедет в Уфу или дальше, а система останется прежней. И поэтому разговор про комплексные меры без реальных полномочий – это разговор ни о чем. Республика упрямо превращает в Уфимскую область, которая не способна вытянуть такие задачи. Нужен суверенитет и нужна независимость. Иначе через 2 десятилетия мы получим одну многомиллионную Уфу и огромное пространство пустых покинутых территорий.
Ну, шулай ясыйларында мына, что происходит? Мына юллар, блядь. Сыгылып беткән юллар, күрәсезме? Конченый, блядь. Он, да ведь, блядь, утонуть можно в этой колее, блядь, понимаете? Я там, когда вот по такой колее, блядь, в аулах ходил, я там в резиновых сапогах выходил и кораблики пускал. Потому что вода течет во время дождя. И я игрался на таких дырках, блядь, в аулах. Где там я жил, как говорится, куда я не попаду, в таких этих аулах я играл, блядь, кораблики, блядь, потому что воды до хрена, и когда дождь идет, блядь, арыков, редко там арыков нету в Башкортостане, редко арык увидишь. И вот и по ней течет вода, вот по этой колее. Машина проедет, а потом ты опять строишь, опять течет, кораблик пускаешь, и короче, играешь, короче. Вот такая жизнь была в ауле, интересная. Это во время осени, весны, вот такая, блядь, когда тает снег, много снега, ты выходишь в такие... Детство иногда такое вот. Поэтому, как говорится, и прикиньте, мое детство. И оно до сих пор болото. Асфальта нет, понимаете? Это сколько лет, блин? 25 лет прошло, блин, асфальта нету, блин. Понимаете, блин, грубо скажем, когда я игрался, блин. 26 лет, блин, пусть будет даже. 28 лет тому назад, блядь. Можно так сказать. Пусть будет мне 13 лет, блядь. Вот столько лет, блядь, прошло. А асфальт yok, блядь. Утыз ел içinde асфальт yok, блядь. Уж кетерлік хал, блядь. Шунарга, что еще интересное здесь, да, вот как раз таки тут еще один абзацик, но вопрос не в том, сколько людей уехало на войну, это следствие, причина в том, что десятилетиями не строят нормальную жизнь. Вот именно. Ничего не строится, блин. Ничего не строится. Вот я был в Узбекистане, и вот давайте вот дадим такое сравнение. В Узбекистане все вроде бы дома понастроили туда-сюда, но дороги тоже такие же убитые. Там насчет дороги там вопросов нету. Дорога, короче. Дома все построили, узбеки, да ведь? Ну народ-то нищий. Хуй ты, у тебя дом-то есть, блядь, газа нет, света нет. Нахуй этот дом нужен, блядь? Пещера, блядь. В пещере, блядь, где нужно казан разводить, дрова. Дров-то тоже нету, блядь. Виноградная лоза всего лишь, блядь. Возопая, и все. Вот это от этого... Солома, хлопка, блядь, гозапая называется. И все. Утак-то юганда, блядь. Утон юганда, урман юг, блядь. Заниматься надо, блядь, своим государством, блядь. Сажать, блядь, деревья сажать, урман делать. Че, в любом месте можно урман делать. Китайцы, вон, свою пустыню сажают, блядь. Я всегда говорю, и Казахстану это надо заниматься. Казахстану вода нужна. Вот когда у нас будет независимость, наверное, только тогда мы сможем сделать этот чертовый канал вырыть и спустить с морей, верхних северных морей, спустить воду сюда в Арал, чтобы Казахстан зазеленел. И дальше уже с Казахстана дальше пустим в Узбекистан там, и так далее, как всегда я в других эфирах своих говорил я, в Афганистан и так далее, дадим воду. Ну, до этого нет. До этого будете как-то вот так выживать. Поэтому же рука руку моет. Поэтому нужно бреляшерга айтам битина. Не зря же это все, блин, затея, блядь, идет не из пизды же я говорю это, блядь. Все связано, взаимосвязано. У нас была эта взаимосвязь до России. Мы это проебали. Теперь мы хотим это восстановить обратно. Почему мы не вместе? Почему каждый свой юрган тянет отдельно? Рак, лебедь, щука. Почему так мы? Почему мы такие? Вот шунаргами этот поражаюсь, что у нас нету, так сказать, хотя бы такой, знаете, вот временной помощи друг другу. Потом хоть что делаете, блядь, отдельно, когда мы будем. Хоть что делаете, блядь. Хоть воюйте с друг другом, блядь, нахрен там. Узбеки с афганцами воюете, хоть с кем воюете потом, блядь. Если вы не можете, как говорится, жить спокойно. Если вы можете спокойно жить, тогда создавайте, как говорится, свое государство таким образом, чтобы и мы как-то успели выйти с этого дерьма от путинского. Понимаете? Если, я считаю еще здесь, знаете, какая хрень тут? Когда постоянно же мы виноваты, мы же не выходили, по идее, да ведь? Мы же в 91-х годах, мы же обосрались, как говорится, Башкортостан, Татарстан, они же не вышли. Ну, наши вот эти ебучие правители, блядь, Шаймиев и этот, черт, блядь, наш... Кто там был? Рахимов, блядь. Они же не вышли, блядь. Они же не вышли. Но в этот момент, когда мы не вышли, вот этот промежуток, на самом деле, мы неплохо жили. Вот когда Шаймиев и Рахимов ушли, все, началось жопа. И как раз пришел Путин. Все, накрылось медным тазом.
Вот когда был Ельцин, и вот эта система была та старая, было более-менее терпимо. Там можно было бы о развале не думать даже. Я вам вот, как с детства я понимаю это, я вам говорю. Мое детство вот так прошло. А вот как пришел Путин, все. 26 лет мы потеряли, надо было 26 лет назад развалить это. Но мне было-то что, блин, 15 лет, блядь. Мне было 15, блядь. Куда я нахуй скажу, блядь? И я же, как говорится, не из чеченской войны, так сказать, да, ведь, которые, когда чеченцы, даже дети воевали, так сказать, когда эти узкожопые пошли на Чечню. Ну, как бы у нас же такой войны не было. Может, была бы эта война, может, я тоже участвовал бы в теме. Ну, войны-то не было у нас. Они как бы вот это, чтобы войны не было, ведь сделали так, чтобы быстренько подружились, блядь. Лицемерный татарский вариант они сделали, блядь, понимаете? Тут татарин так делает. И башкир, конечно, тоже согласился, инда. Два собака пара, блядь. Чё ж взять-то, блядь. Поэтому, когда мы говорим о том, что вот этот развал не получился, точнее, блядь, до конца не получился, и мы до конца не дошли до этого, получается такая херня, что мы пропукали тот момент. Точнее, ну не мы, блин. Вот это наши правители чертовые, блядь. Бабаи эти, как говорится, татарские, башкирские бабаи, как сказать, пропукали этот момент. Теперь нам нужно это сменить, этот ракурс, блядь. Вот наше время пришло, наше поколение повзрослело. Акыл келді башқа. Хазір енді мына шуны біз алмаштырға тиіспіз. Если мы сейчас это не совершим, то после нас, как я говорю, наши дети будут быдляками конкретными. Они не смогут это сделать. Если мы сейчас не можем сделать, после нас вообще ни хрена никто ничего не сможет сделать. Они уйдут в себя, они уйдут, блин, в телефоны, уйдут они в какую-то дичь, все, они забудут все. Они забудут өзінің башқұрт тілін, татар тілін, ұмыталар алар, все, бітті дегені ол. Біздің тіл юғала. Біз қазір оны ішлеп қалмасақ, шу үшін үлә тұрған болсақ, шу білән тоқтатма, бізден соң бір нәрсе болмайшақ. Бізден соң ең яманы болашақ. Ең яманы ол дегені деградация 22 века будет. Вот 21 век закончится, будет деградация 22 века, и это недалеко. 75 лет всего лишь будет 22 век, да, я думаю, так получается, да? И вот через 75 лет будет 22 век, и все. А мы 75 лет не можем жить еще. Мы, может, чуть-чуть поживем еще и все на этом. Шунарга безга надо сейчас уже об этом щекотиться. Что тут получается дальше? Теневой флот РФ опять проиграл в прятки, США перехватили танкер. Американские военные задержали танкер Акуэлла-2, перевозивший российскую и венесуэльскую нефть. Высадка на борт прошла в Индийском океане. Пентагон заявил, что судно нарушило карантин для подстанционных кораблей и пыталось скрыться и было преследовано от Карибского моря до Индийского океана. Ну вот видите как. Поймали? Бегают, блин. Захват. Ну, это с вертолета снимает, шумно очень. Понятно, короче. Дело спустился, спец, пошли. Один вертолет, получается, снимает, другой, получается, высаживает, и всех работяг в желтой одежде вытащили, короче говоря, вот так. И как раз сегодня в новостях где-то тоже слышал, вроде бы утром, кто-то говорил, что типа отпустите их, что типа взяли их, как бы не трогайте их, блин, отпустите. Кто-то ныл там, блин, то ли Медведев, то ли кто, блин, писал там свои строчки, типа зачем вы их взяли, блин, не трогайте их, блин, отпустите, блин, это дичь какая-то, блин. Ну что, них вылазит.
Так, глобус 1924 года, Тува, независимое государство, Курильские острова, Южный Сахалин, японские, а Северный Сахалин под японской оккупацией. Есть Маньчжурия, Тибет еще не принадлежит Китаю, Корея едина, Британская Индия не поделена, еще не на Цейлон, Пакистан, Бирму и Бангладеш. Вот карта 1900 какого-то года, да, я сказал? Давайте-ка увеличим, что тут происходит. Да, Монголия, Чина, Тибет там, Синьхань, Урумчи. Ну вот, Туркестан. Ну, он уже, блин, под Китаем. Маньчжурия тоже непонятно под кем, она тоже красного цвета. Внизу, да, индусы не поделены. И тут вот это все остальное, Байкал там, Арал, все желтое, блин. Это что получается? Все, Советский Союз желтый, прикиньте, охренеть просто. И там дальше вот это все, этот Мурилы, я не знаю, не вижу тут. Ну да, чуть-чуть там есть. Корея. Короче, Северная Сахалин под японской оккупацией. Ну вот, видите, вот как раз-таки вот та карта, которая... Закину себе тоже. Та карта как раз-таки говорит о том, что Япония, мы конкретно можем выделить вот здесь, вот отсюда, выделить Японии землю, и пусть живут, как говорится, припевающие. Полностью Приморский край отдать Японии. Ну, как я говорил, там за какие-то там деньги там или за что-то там, чтобы то, что мы от них получим, поделим на все эти регионы, которые избавятся от Москвы, на все регионы, которые новые регионы образуются, вот на них и поделим все вот эти какие-то там дивиденды или что-то там в этом роде, какую-то энную копеечку с Японии, может и не деньги будем брать, а может мы оружие возьмем у них, оружие возьмем там, какие-то, так сказать, научные какие-то, ну, так сказать, ну, выигрыш должен быть такой, чтобы мы не жалели, и они не жалели, и им не жалко было, и нам. Как-то брать было удобно. Как-то так надо брать у них это, как за эти земли. Не просто так отдавать, а вот как-то так, чтобы было какой-то обмен, да, такой, алдосапты. Кто Уфа и Казань менять будет? В Казахстане раньше было, тут как комментарии писали, сейчас, в Казахстане раньше было зелено, несколько лет назад снова поехали посмотреть на ту красоту, но ничего не осталось. Все вымерло, и никто не занимался этим, все занимались бизнесом. Вот видите, поэтому, вот я и говорю, поэтому, нет, там-то я, конечно, насчет зелени, что я хочу сказать, в Казахстане очень много пустыни. Я же вот как раз ехал оттуда, очень много пустыни, которые, даже людей нету там. Там же людей даже нету, поэтому этот пустыню, если сделать как бы каким-то оазисом, сделать как-то, ну, кишеча, так сказать, чтобы люди там могли что-то, пропитание себе, воду там, да, ну, как-то строить надо что-то, а для этого нужна вода. Нет воды, там ничего, ни хрена ничего нельзя сделать. Воду надо пустить сперва туда, потом сделать электричество, потом уже пригнать газ туда-сюда, и вот, видно, жизнь начнется. Так что даже, может, в дальнейшем и американцы захотят переезжать, и европейцы захотят переезжать в Казахстан. Как бы это нормальная тема будет. И как раз это будет переворот того, что это бизнес, будете строить дома, высотки какие-то там, если земля будет, почва придерживает, эта пустынская почва будет держать, если земля, ну, так сказать, дома не упадут, так сказать, от землетрясения, то вы реально будете богатеть, продавать эти квартиры иностранцам, и пусть живут, и все, и давайте им паспорта, пусть живут, и казахстанский паспорт у них будет, и европейский будет, а у вас тоже так же, вы можете открыть себе дорогу, блин, в Европу, в Америку и так далее. Я говорю же, безграничную систему надо сделать. Само собой, Башкортостан и Татарстан, да, границ не будет с Казахстаном, иншаллах. Если Казахстан этого захочет сам, конечно, мы не будем закрывать.
Я вот, если я, иншаллах, буду жив, я это гарантирую. У нас не будет вот это препятствие. Наша задача максимально уменьшить вот это бюрократические волокиты. Вот как здесь, вот 28 стран, Литва ездит, другие ездят, они же ездят друг к другу, проблем нету, ездят, не надо им как штамп, приехал поляк, штамп, норвежцы, нет, поляки, я же говорю вам когда-то, даже в Ирландии, что ли, Исландии, где, который вот этот, Гренландия, что ли, даже там они есть, вот эти поляки. В Исландии, наверное, уж Гренландии не скажу, наверное, там тоже есть, но Исландия, вот это между Норвегией и Гренландией, есть огромный один какой-то остров, есть же, вот Исландия вроде называется, вот там даже поляки есть, черти, блядь. Это мне говорил один, получается, араб, который там жил. Ну, я его встретил в Норвегии, он говорил, блядь, говорит, этих поляков я, говорит, в Исландии встретил. В Ирландии, Исландия, бля, путаю я их всегда. Короче, выше Англии, возле параллель с Норвегией, вот этот остров, короче, вы поняли, меньше Гренландии. Гренландия уж огромная, а это Исландия. Даже там поляки есть, их как бы есть, потому что это Евросоюз, они могут туда-сюда, проблем нет. Так, Made in Татарстан. Что за дичь? Автомотив батарея. Автомотив батарея. Made in Татарстан. А где халяль, там и сепаратизм. На вот такой батарейке Татарстан обозначен как отдельная страна. Приехали называется. Электроник лаборатория. Масса не более 16,5 килограмм. Made in Татарстан. Made in Татарстан. Как-то так они, кто-то осмелился такое написать. Сейчас узкожопые увидят, скажут, нифига себе, надо убрать. Так, интересная тема. Украинские эксперты провели презентацию исследования экономического индекса самостоятельности будущих государств пост России. Исследование было направлено в том числе на Башкортостан. Оказалось, что каждый из представленных имеет не просто шанс, а однозначно выживет и расцветет без России. Вопрос стоит только в том, кто будет более успешным, а кто менее. В любом случае успешными окажутся все. Была проведена случайная выборка, но я уверен, что абсолютно все оккупированные Россией страны имеют не просто реальный шанс, а однозначно абсолютную способность к более лучшей, развитой и успешной жизни без оккупанта, который обворовывает и их, и в том числе нас. Прямой эфир. Экономический индекс состоятельности будущих государств пост России. Это кто-то исследовал, исследование, презентация исследования, экономический индекс. Ну, это, наверное, и на их канале можете посмотреть. Вот такая тема. Не знаю, что за канал, но примерно прямой эфир какой-то. Ну, оттуда, короче, вытащено. Украинские эксперты это провели презентацию. Ну, само собой, да тут даже не надо исследовать, блин. Башкортостан и Татарстанда бүтін нәрсе бар. Я же вам всегда говорю, блин, нам вот эта Европа нахуй не сдалась вообще. Вот она не сдалась нам вообще, блин. Потому что, блядь, у нас дома у себя нормально все. Просто в эту нормальность, когда люди не будут воровать, точнее, не уходить будут наши деньги в Москву, и вообще исчезнет Москва, слово Москва в нашем, так сказать, блядь, в словарном запасе, блядь, исчезнет, что Башкортостан все независимый, мы вернемся. Иншаллах, мы вернемся, и там у нас будет, если мы живы останемся после стычки, так сказать, Москвы, у нас будет нормально все. Все у себя будет дома. На все будем тратить дома. Торговать и тратить дома. Вот и все. Из дома даже вылазить не будем никуда, блядь. Не надо нам будет ездить куда-то. Мы можем, да, поехать там, отдохнуть, может, куда-нибудь, если захотим, блядь, на море. Как бы люди, как говорится, от этого не откажутся. А так нам вот так, блядь, поехать, бросить свой дом, поехать на заработки куда-то, я думаю, неинтересно будет. Потому что, как я и говорю, баланс нашего, так сказать, нашей зарплаты мы должны будем увеличить не меньше Европы. Мы к этому должны прийти. Поэтому хорошие головастые экономисты Башкортостана и Татарстана должны будут поработать четко какое-то время, чтобы создать экономическую вот это ВВП, ХУЕП, вот эту всю тему, блядь, правильно все воссоздать
заново уже, без России, общей, да, так сказать, и нормально будет, я думаю, и мы не сдохнем. Мы, если наши предки, получается, голодомор пережили, мы, иншаллах, тоже переживем. Проблем нет. Мы переживем, если придется, как говорится, не жрать, блядь, не будем жрать, блядь. Потерпим. Так, аспекты Башкортостана. Подростка, напавшего на общежитие в Уфе, арестовали на 2 месяца. Ну вот увидите, вот через какой-то этого ублюдка скажут, посадили на 1 год там. Или там посадили на 2 года. Ну как эта дичь произойдет? Вот увидите, и вот это все произойдет. И ничего путного не будет, блядь. Потому что нацист это. Нацист-то что будет? Ничего не будет, блядь. Советский районный суд Уфы избрал меру пресечения 15-летнего подростка, обвиняемого в покушении на убийство. Его отправили под стражу до 7 апреля. Об этом сообщает телеграм-канал. Осужден новости. Из-за зала суда. По данным издания, на заседании подростка заявил, что раскаивается и хотел бы извиниться перед пострадавшими. Видите, вот через какое-то время еще потянут, потом скажут, ой, он извинился, он оплатил, он все, и все, его отпустят. Даже такое может произойти, блядь. Она же чокнутая страна, блядь. Она же, это не страна, это, блядь, деградация. Комментарий. Ему за кадром подсказывают, проси прощения, извинись. Так что сам, походу, искренне не раскаивается. Вот, видите, как комментарии написали? Ну, понятно. Извинись, да, давайте нападем кому-нибудь, а потом извиняться будем. И что за клоунада, блядь? Давайте убьем кому-то. Ой, извини, я нечаянно убил. Бля, прости, да. Я убил просто вот так захотелось, блядь. Ни хрена себе, да, блядь. Просто херею. СССР не освобождал Европу во Второй мировой войне. 2/3 Европы освободили Штаты и Великобритания. Завоевал Советский Союз. Именно завоевал, а не освободил. Освободить, дать свободу, а Советы погрузили завоеванные страны в рабство. Никакой свободы в Европу СССР не принес. Само собой. Если, блядь, даже вот здесь, до Словении, Словакия, первая, Словения, до Словении, вот эти чертовы, я же в Словении был, в Хорватии был, вот эти чертовые дома даже там были. Были даже там. Вот эти дома, СССРные дома даже там были. Вот эти 5-этажки, 2-этажки. Я охренел. До сих пор они. Здесь же, вы сами понимаете, в Париже тоже. В Париже, конечно, нету СССР, блин. Имеется в виду Запад и Восток. Вот на той части Востока, как раз таки вот эта Хорватия, получается, особенно Хорватия, кстати, Словения, да, Словения, те, которые вляпались, получается, под СССР, у них у всех постройка одинаковая. Все, вы увидите там СССР, блядь. Это просто вроде бы и радостно, а в то же время тошнилово. Потому что копии такие дома, блядь. Вот если видели, в Москве метро Тульская, улицы Рощинская, Рощинская 1, Рощинская 2, Рощинская 3, 5-этажки там были. Копия вот это. Или представьте, Башкортостанда, проспект Октября, 50 лет Октября, или проспект Октября, короче, Хади Давлетшина, вот вход. Видите, слева, справа, говорят, это немцы строили дома, 5-этажки вот эти. Такие эсерные, брежневские какие-то, не знаю, чьи они дома, сталинские дома, 5-этажки. Вот это вот. Вот это вы увидите в Хорватии, в Словении, где-нибудь наткнетесь, вот это вот и есть СССР. Вот то, что в Восточная Европа относилась, все под гребенкой СССР. Все, вы просто по нему вы поймете, что вы, как говорится, в России. Как-то так. Идем дальше. Голос башкир. Ненавидеть Заки Валиди у русских принято, поскольку он, будучи одним из умнейших башкир в истории, очень точно отметил ряд моментов, которые совпадают по сей день и триггерят русских. Мало того, что он же был не просто ученым, а фактическим лидером и настоящим борцом за свободу. Не только у нас, но и в Туркестане успел повоевать Заки Валиди. Это же целая история в одном человеке. Не просто человек, а символ, буквально целый символ башкирской борьбы. Пока они не в состоянии провести полный демонтаж символа Заки Валиди в Башкортостане, но
Они очень этого хотят, поверьте. Были бы у них реальные факты его сотрудничества и нацистской Германии, они бы, не раздумывая, поделились бы ими и начали бы вопить, что в Башкортостане почитают нацисты, башкирские Бандера, а вот деды воевали, а он с Германией в это время сотрудничал. Ну и прочитай бессвязный бред, направленный на очернение его личности. Когда же мы просим привести реальные исторические факты, то их никто не приводит. Помнится, кто-то даже приводил в пример фотографию немецкого офицера в мундире, которым якобы был Заки Валиди. Оказалось, что это был немецкий офицер в мундире. А так, наверное, это он Заки Валиди. Не знаю. Где он так сфоткался. Поэтому им остается темнеть, осторожно что-то пытаться делать, накидывать, но не заниматься реальным подтверждением своей политики. Поэтому они уничтожили бюсты Заки Валиди и в Тимясово, первой столице, и в Сибае. Поэтому уничтожили библиотека Республики Башкортостан имени Заки Валиди. Поэтому не исполняет указ Муртазы Рахимова от 2009 года, согласно которому необходимо установить памятник Заки Валиди в Уфе. А еще Москва ранее направляла список слов, которые запрещено упоминать. В их числе были слова «суверенитет», «Заки Валиди» и прочие. Зато они хотят навязывать нам придуманных героев, поэтому поставили огромный и дорогущий памятник Шаймуратову. Ну, вот этот Шаймуратов, как мы поняли, предатель, нацист и так далее, как говорится, который, ну, имеется в виду, свой народ гнобил, на войну забирал, который никаким героем не был и не является. Напомню, что Шаймуратов был одним из многих советских генералов, а его башкирская или татарская, ну, в общем-то, разницы никакой нет, идентичность была очень относительная. В личной переписке он называл себя Михаилом, реальное имя было Минигали. Видите, Шухунган, блядь. А его женой была русская, а детей его зовут тоже как по-русски. Ну и еще он отметился по подавлению народного восстания. Поставили памятник, потому что хотят протащить мысль, что башкиры должны воевать за Россию, как будто это в наших интересах. Представьте, что они нашли деньги на такое дорогое сооружение, но у них якобы нет денег на памятник Заки Валиди. Абсурд. Я думаю, что у них в планах демонтаж памятника Заки Валиди в Ишимбае, демонтаж всех улиц в ее честь, а под конец, возможно, демонтаж дома-музея Заки Валиди. Россия полностью хочет стереть нашу историю, которую она считает для себя опасной. Сначала она сотрет эту историю, а потом сотрет из истории тех, кто служил ей, потому что тогда, когда мы забудем свою настоящую историю, не останется настоящих башкир, а будут башкиры русского происхождения, которые в конце концов должны стать просто русскими, но мы этого не допустим, и Башкортостан обязательно обретет независимость. Память о Заки Валиди обязательно будет восстановлена и прославлена. Подписывайтесь на «Голос Башкир». Вот как-то так. Очень, как говорится, познавательный текст получился. Шуларга мына туганлар, бизге өзүбүздүн тарихны билерге керек. Это относится и узбекам тоже. Башкортлар, татарлар хазыр шукуна башладылар в своей, как говорится, истории, а узбеклар нет. Они же независимости. Независимости, но долбятся с русскими. Как-то так, блядь. Вы как-то определитесь уже, в конце концов, блядь, даже в Узбекистане. Уж напишите правдивую не русскую историю. Напишите узбекскую историю, блядь. Оригинальную, настоящую. Оставьте, блядь, нашим детям что-то настоящее. Не лживые, блядь, вот это пропагандонское, нахуй, русское, блядь, нахуй, соловьиное, блядь, какой-то помет, блядь. Понимаете? Оставьте что-то, историю настоящую, блядь. Озвучивайте, ведите эфиры такие, блядь, про настоящую историю Узбекистана. Не лживую, блядь. Где были каракалпаки тогда? Где были таджики, блядь? Всю историю видите, а тут как не зайдешь, блядь, в комментарии куда-то, блядь, там таджики обсирают узбеков, узбеки, блядь, таджиков обсирают, блядь, война идет между ними, блядь. Вы определитесь с таджиками тоже. Определитесь, кто где был, блядь. Кто был, блядь, как говорится, хозяевами, так сказать, ваших земель, блядь, изначально. Кто до вас жил там. Определитесь, напишите правдивую историю, чтобы этим были согласны и таджики, и каракалпаки, и узбеки. Определитесь вот в трех вот этих ваших координациях. А то, блин, каждый под себя переписывает историю. Заебали уже, блядь. Без уже туйдык была и нахуй, блядь, Росайда шел историю изучать, это лживые, блядь. Вы-то хоть у себя не наебывайте друг друга, блядь. Определитесь по реальной истории, блядь.
Найдите уже историка ебаного нахуй, натурального, который конкретно выдаст вам нормальную историю, блядь. Займитесь этим, блядь. Музеи, пузеи есть, блядь, у вас. Что-то копайте и выкладывайте в интернет это все. На разных языках, блядь. А хуйню эту, окша, блядь. Только окша артына жүгір шабалар нахуй, блядь. 37 миллион окша артынан гына шабып йөриләр, блядь. Тарих белән бер hiç kim шөгыльләнмәйди, блядь. Еще мозгам не ебут, нахуй. Россия всегда предлагает переговоры, чтобы их не выполнить. Когда ей тяжело, когда планы рушатся, чтобы выиграть время, подтянуть силы, исправить ошибки, найти слабое место, а потом новые силы ударить Джохар Дудаев. Вот то же самое с Украиной, блядь. Как что-то, блядь, а у них тянутся переговоры. Кота за яйца начинают тянуть. Всегда так, блядь. Поэтому с ними только сила. Только сила. Вот украинцам тоже постоянно, я уже устал тоже говорить, долбите по Москве. Проебашьте Москву, блядь. Вот один день, вот как вас сейчас на холоде ебашат в Украине, блядь, в Киеве, Дубак, блядь, Сумах, Дубак. У меня в Сумах где-то живет братишка, блядь. Ебашит по Сумам, блядь. Я вот 1000 раз сказал, чтобы он оттуда уехал, блядь. Где он заныкался, я даже не знаю, блядь. Связи даже нету. Не общаюсь. Ну вот он где-то он там живет, блядь. А там долбит это пидорасня, блядь. Каждый день, блядь. Вы определитесь уже, блядь. Долбаните по Москве, блядь. Какого хуя вы эти дроны делаете, донаты делаете. Куда вы их нахуй деваете, блядь? Ебашьте по Москве, блядь. Они, блядь, хуйней маетесь у себя вот так. Не можете отодвинуться даже, блядь, на метр. Бросьте свои земли. Идите на Москву. Хватит сидеть на ровном месте, блядь. Пока вас в Киев, нахуй, не стерли, блядь, с лица земли, блядь. Херея просто, блядь. Народ мерзнет, блядь. Они мнутся, блядь, внутри Украины, блядь. Выходите за границы Украины, блядь. Идите уже на Москву, блядь. Ваша цель Москва должна быть, а не ваша территория. Нахрен она сдалась, ваша территория. Если вы уничтожите Москву, эта территория сама по себе вам останется. Они же себе не захапали, в карман же не засунули, чтобы вытаскивать с кармана, блядь, москвичей. Они же с собой не забирают его, не воруют же у вас, блядь. Оно там остается, блядь, серой зимой, серой зоной, блядь. Черной землей. Ну вот кто тут высказывается. Записала искреннее обращение, в котором призвала свой народ не бояться говорить на алтайском языке. Я алтайка, и я стесняюсь говорить на родном языке. Наверное, это проблема многих алтайцев сейчас. Самый чистый алтайский для меня, такой театральный, он невероятно красивый. В нем очень много таких крылатых фраз, которые ты не сможешь перевести на русский язык так, чтобы он передал всю красоту и весь смысл. Сейчас часто и много ругают молодое поколение, что они забывают свой язык. Их родители, что они не обучают алтайскому языку. Но вместо того, чтобы спорить, чья это вина, школы, системы, родителей, хочется просто знать. Язык жив, пока мы не боимся быть в нем несовершенными. Нам нужна поддержка, а не осуждение старших, чтобы язык жил. Я поняла одну вещь для себя. Лучше говорить с ошибками и сохранять связь с корнями, нежели молчать и дать пропасть языку внутри тебя. Нашlar Qirg'izmi? Qirg'izlar bormi bu yerda? Yo'qmi? Нашlar Qirg'izmi? Алтайские кыргызы. Учите своему кыргызскому языку. Вот езжайте туда и учите. Нехуй по Москве шароебиться, блядь. Езжайте вот к ним, своим землякам, так сказать, корням своим. Учите кыргызскому языку, блядь. Или у них алтайский другой язык, я не могу понять, блядь. Никогда не стесняйся своего языка. Алтайская девушка записала обращение к землякам. Не молчите, не бойтесь говорить на алтайском, даже если не идеально. Лучше говорите с ошибками, чем молчать и дать пропасть языку. Говорит блогер. Язык жив, пока мы на нем говорим. Пусть не ловко и с ошибками, зато по-настоящему. Напомните об этой простой истине близким. Лига свободных наций. Комментарий. Вакыты еткәч кирәк булса сөйләшер дигән. Бер башкаты язган. Но я его прочитал на татарском. Ну, что я могу сказать алтайцам? Только бороться. Собирать своих, как говорится, мужиков, не отправляя на войну. Бороться вместе с нами. Другого тут варианта нет. Зовите своих братьев-кыргызов. Нехуй там, блядь, в Азии ныкаться, блядь. Пусть едут, помогают вам, блядь. Ебашить Москву, блядь. Другого нет у вас варианта. Алтай там, сколько вас там? Наверное, меньше нас даже, наверное, вас. Неизвестно, надо погуглить.
Сколько у вас там? Давайте GPT зададим вопрос. Сколько алтайцев вообще населения? Просто прикольнемся уж. Дадим, так сказать, вопрос такой. Так, батарейка садится. Так, сколько... Ё-моё. Сколько населения нации, наверное, да? Алтайцев. Алтайцев. Google, GPT задал вопрос. Население этнической группы алтайцев тюркского коренного народа Сибири по современным оценкам составляет примерно около 74-83 тысячи человек в мире. Что за нахуй, блядь? Или это 74 миллиона, блядь? Нет. 74 тысячи, блядь. 83 тысячи тире, блядь. Значительная часть из которых проживает в Российской Федерации, Алтайская Республика, прилегающие регионы. Я не понял, 74 тысячи? Я херю, блин. Это что за цифры, блин? Видно будет, нет? Вот. Это же 74 тысячи? 74 3 нуля, блин. Это что за нахрен, блин? 74 тысячи? Пиздец. И они проебали язык? Ебанулся. В разных источниках приводятся близкие цифры около 74 238 человек по переписи 2010 года, без включения некоторых подгрупп, и примерно 83 тысячи человек с учетом других данных статистики. Некоторые представители алтайцев живут также в Монголии, Китае и Казахстане, но их число мало, и часто в официальной статистике учитывается как под другими этнонимами, например, как ойраты в Китае, айраты. Таким образом, общее количество этнических алтайцев в мире оценится примерно 80 тысяч человек, с небольшими вариациями между разными источниками. Если нужно устранить... Бля, я охуел, блядь. 80 тысяч, это 80 тысяч. Я тут, блядь, говорю, блядь, давайте соберемся по 10 тысяч с каждого, блядь, региона, блядь, против Москвы, блядь. Тут нахуй, блядь, с них даже брать-то нечего, блядь. 10 тысяч возьмешь, 70 останется, ёпта. Их даже убивать не, как говорится, их брать с собой жалко, блядь. Потом кто будет их размножать, блядь? Это пиздец. Тугалнар, мы дожили, блядь. А это почему? Знаете почему? А потому что, блядь, деградация. Деградация, это GPT так дает ответ. Почему? Потому что они уже куда-то слились, блядь. Куда они могли деться, блядь, эти алтайцы, блядь? Получается, значит, в другую нацию они проникли. Они где-то испарились, обрусели, в конце-то концов. Это дичь конкретно, я вам скажу. Ужас, блядь. В Дагестане, наверное, то же самое. Есть какая-то нация, из 36 наций, наверное, там 500 человек вроде, я где-то слышал, блядь. 500 или там... Один аул маленький. От силы там, наверное, не знаю, несколько дворов. Вот такой даже было вроде там есть. Но зато-то в Дагестане много наций. Они как бы могут за себя постоять. Но у алтайцев есть кыргызы только тогда. Получается, если, конечно, эти алтайцы, это шохонганлар, вот в чем прикол. Эти же крестоносцы, а эти мусульмане. Тоже, как говорится, их хз, не разберешь. С 2022 года расходы бюджета на охрану губернатора выросли 2 раза. И в 2025 году составили 112 миллионов рублей. Просто нужно признать, что радость и благодарность народа тоже в разы выросли. Так что приходится усиливать безопасность эффективных менеджеров. Все очень логично. Ну да, вот этим обезьянам, так сказать, в масках, как говорится, платить начали больше. Ну да, если вы тоже на войне 200 тысяч получаете, а что они не лучше? Тоже, как говорится, на войне. С автоматами, с оружием постоянно. Генеральная прокуратура Российской Федерации признала нежелательным союз русскоязычных родителей в Германии. Что за дичь? Генпрокуратура России объявила нежелательной организацией Бундесвербанд Russisch Sprachige Eltern, союз русскоязычных родителей Германии. В объединение входит 56 региональных организаций в 13 федеральных землях ФРГ. Его участники – выходцы из разных стран бывшей СССР, проживающих в Германии. По версии Генпрокуратуры, деятельность Союза якобы направлена на раскол русскоязычной диаспоры
и финансируется немецкими властями. Ведомство также указало, что организация выступает против войны России с Украиной. Ну, блядь. Я этому не верю. Я могу одно сказать. Я в Германии был, и там узкожопые топят за Путина. И то, что они там вот эту дичь сейчас несут, это, не знаю, лживая провокация, я думаю. Если даже они топят, какая-то часть, это часть адекватных, так сказать, немцо-русских. Может, каких-то миксов. Но оригинальные вот эти ростовские, особенно там русские с Казахстана, немцы русские, вот эти, которые понаехали туда, вот эти поволжские немцы русские, так называемые в кавычках, они вообще-то в корень, как говорится, они себя назвали немцами, чтобы здесь получить какой-то энный документ. А в итоге они нифига не как бы не немцы, короче, они. Они, короче говоря, оригинальные русские сделали дудуки, стали немцами, блядь. Понимаете? Вот как-то так, блядь. Сейчас, сори. И в итоге, получается, они таким образом, ну, получили документы, да. Ну, это такая фишка была у них в этих до 2000-х годов, потом после 2000-х. Они таким образом замаскировались, став немцами. А так они узкожопые. И они все топили, вот при мне, когда я был в Германии, в 22 году я был в Германии 2 месяца, они, эти уроды, топили за Путина. Я же даже в эфирах мне говорил, я вам говорил в эфирах, как один черт, Женя его, Жека, говорит, меня Жека называй, Евгений какой-то, Онегин, блядь, из Ростова, говорил мне, что у меня просто, говорит, сын мой есть. Я говорю, а что за сын? Ну, говорит, собака, говорит. Ну, комиссар Рекс, у него прям комиссар Рекс, фотки показывал. Вот, говорит, мой сын это. Вот это мой сын, говорит, я с ним поехал на польскую границу. Я вам еще рассказывал это, если кто меня смотрит уже 3 года. Говорит, этот комиссар, ну, вот этот, собака его, короче, не знаю, как его звали. Короче, вот эта собака, говорит, мы доехали до туда, и поляки нас не пустили, говорит, или поляки, или белорусы нас не пустили с собакой туда. Там чипирование, мипирование, наверное, надо было, а он ничего не сделал, как будто бы по его словам. И поэтому я вернулся. А так я, говорит, Вагнер должен был ехать. Говорит, я в Вагнере должен был участвовать. Говорит, а хуй ты приехал? До меня начал докапываться. А ты что приехал, блин, бросил как бы? Ты что, не патриот, что ли? И меня мозги канифолил. Он вот эти 2 месяца, он, грубо не месяц я с другим жил, а месяц с ним пришлось мне пожить. И вот месяц он мне мозг выносил. Еле я выдержал его. То, что я намаз читаю, он докапывался до этого. То, что я намаз читаю, чтобы я не читал намаз. Меня реально достал. Еле вытерпел. Ну, там надо было терпеть, выхода не было. Далеко не уйдешь оттуда, как говорится, с этой комнатушки. И вот так вот, с таким ублюдком мне пришлось пожить. Ростовский русский. Как можно его назвать, блядь? Вот русский с Ростова, блядь. Гнедос, блядь, который живет с 95-го года, говорит, живу в Германии. Чертила, короче. А сам, блин, немецкий знает, как, я не знаю, как русский, короче. И пишет красиво, все четко, он все знает, вот это, блин. Когда там что-то надо было мне переводить, он мне переводил. А так, внутри он гнилой, блядь. И плюс еще наркоман вдобавок, блядь. Наркоман, который на дотации Германии лежит, ему каждый день утром в 6 утра делают метадон, блядь. Куда-то в жопу, не знаю, метадон дают ему. Ну, на метадончик, блядь. Метадончик, который получает на 3 года, ему дали добро, или, там, или на всю жизнь дали, я не знаю, или на 3 года дали, блядь, квиток, какой-то билет, так сказать, чокнутого, так сказать, что он может и от Германии получать метадон каждый день в 6 утра. И он каждый день ходил колоться за метадоном, блядь. И потом лежал нахуй, как полумертвый, блядь, уебан. Вот такие вот люди там живут. И вот он хотел на войну идти, понимаешь? All India Medical Student Association. Какой-то Medical Association. Угу. Индийские студенты БГМУ обратились к премьер-министру Индии с просьбой обеспечить безопасность после нападения в общежитии. А, ну вот видите, вот. Написали индийцы. Я же говорю, блядь, индийцы вам это не узбеки. Они за свою жопу умеют постоять. Только так, нахуй, блядь, нахуй. Они, мы говорим, коровники, блядь. Они себе на уме, блядь, нахуй. Они себя любят. И никак вы, нахуй, блядь. Снег чистите, блядь, убираете. 3 комментария есть.
Есть еще новости о похищенных каким-то бандитами башкирских братьев Сермяне. Была информация про белгородские номера. Кому-нибудь удалось описать? Это сейчас должно быть номер один для всех нас. Нужно говорить только об этом, пока проблема не решится. Свидетели этого происшествия, пожалуйста, держите в курсе. Не бойтесь кричать об этом беспредел во всеуслышание. Если мы сейчас не покажем недопустимость таких действий в отношении башкир, дальше начнут уже семьями паковать, а там и до открытых этнических чисток недалеко. Все максимально серьезно, поймите это, пожалуйста. Это не та новость, о которой можно один раз написать и на следующий же день забыть. Совершенно самое настоящее, вопиющее очередное преступление против граждан Башкортостана. Об этом нужно трубить везде и без остановки. Если кто думает, что оглашение ничего не даст, вы глубоко ошибаетесь. Как раз максимальное широкое распространение новости начинается движение к решению проблемы уже в действительности. В любом случае, намолчать сейчас это практически равносильно соучастию. Но увы, пока вижу, что независимые башкирские ресурсы готовы вновь повторить ту же ошибку, когда после пары мимолетных упоминаний о максимально серьезной вещи просто перестают писать, как будто ничего не особенно не произошло. Напомню свой да и давний общеизвестный тезис. Если мы будем вести себя как насекомые, то и поступать с нами будут соответствующие. Тем более в такой стране, как Россия, где снова возродился ТН-культ силы. Если народ республики снова без сколько-то заметных неприятия и протеста поглотит и это преступление, то дальше они будут только нарастать и становиться все более изощренными и страшными примеры, которые я назвал выше. Вы этого что ли ждете? Но продолжайте тогда сидеть, бояться и молчать. Я бы на месте админа для начала призвал очевидцев преступлений и земляков похищенных прислать как можно подробнее о случившемся и делиться новыми данными. Ну вот, видите, что произошло в Башкортостане, чувак аж сюда написал, непонятно почему, в комментариях. Ну, наверное, думали, чтобы мы прочитали. Ну вот, если это правда, если это, блядь, не балабол какой-то, кого там украли в Башкортостан-то? Кемно урлаганлар, блядь, и такую вот огласку дают, блядь, через комментарии. Ну, удивительная хуйня, блядь. Ну, наверное, блядь, Хабиров заказал кого-то, наверное. Я же на днях вроде где-то что-то читал вам. Или я смотрел где-то, что в Башкортостане кого-то, блядь, нахуй упаковали и на войну забрали. Мы же читали недавно, блядь. Вот типа такой же я сейчас прочитал вам. Представляете, да? В Башкортостане, допустим, ты служил, потом ты не хочешь служить, а потом за того приехали, тебя упаковали и забрали на войну, блядь. Охуенно. Я же где-то читал такое, блядь. Вот прям так и звучит, как будто бы шундыюк хальбалда был. Кремль, батюшка. Оттуда вырвано. Батыр Талпар пишет. Ну, это пишет. Написано, я прочитаю. Так. В конце января Казахстан представил инициативу о новом проекте Конституции, который предполагает изменить 84% текста основного закона. В обновленном варианте... Бля, увеличу, не вижу. Даже в очках, блин, что-то мелко больно. В обновленном варианте вводится исконное наименование для государственных органов, а термин «великая степь» включается в преамбулу. Эксперт подчеркивает, что этот шаг логично завершает процесс, в котором Казахстан стремится утвердить себя как наследника Золотой Орды. Астана постепенно избавляется от влияния советского и российского наследия. Период советского правления казахской исторической науки считается оккупацией. Следует отметить, что при разработке новой конституции казахстанские специалисты обращались за юридической помощью к западным экспертам, в том числе из Великобритании. Казахстан ориентируется на опыт Украины и Грузии, делая акцент на национализме как основе новой государственной идентичности. Создание мифов на территориях бывшего Советского Союза начинает приобретать ярко выраженный антироссийский характер, что становится все более очевидным. Это свидетельствует о том, что антироссийское настроение постепенно охватывает почти все постсоветские страны, усиливая тем самым геополитическое, экономическое и военное давление на Москву. В ближайшие годы Кремлю необходимо выработать новые стратегии влияния, которые будут охватывать как информационную, так и экспертную сферу. В противном случае в Казахстане может вырасти новое поколение, которое будет воспринимать Россию исключительно в негативном свете. Да оно уже выросло. В Казахстане уже выросло. Только вот Узбекистан с таджиками, кыргызами спят еще. Казахи уже выросли. Я 3 года вам веду эфир. Как я веду эфир, как вы думаете? Конечно, с помощью казахов. Может даже так сказать, как говорится. Казахи всегда, Казахстан всегда поддерживает. Не видите, что ли? Габбасова эфира, Айсина, везде только казахи. Я нигде не вижу там 1% узбеков, которые, так сказать, мои братья, рахмат вам. Короче, пишут.
А другие 99% узбеков заняты работой, блядь. А 99 казахов процентов заняты уничтожением Москвы. Это вы должны признать. Вы должны это прям признать, это вы должны это, блядь. Понимаете? И я охуел от этого. Это же разговор, когда я начинал, блядь. 23-й год в Париже, скажу, блядь, во Франции. Я задал вопрос казахам, даже я помню эти слова, блин. Туганлар, вы с нами? Казахстан поможет, если мы зайдем в Куандыкский коридор и, как говорится, дальше больше. Они сказали, мы поможем, но правительство против нас. Они так и ответили во всех комментариях. И пошло дело, и пошло-поехало. Но от узбеков, кыргызов, таджиков я не услышал этого. Им да похуй им, блядь. Они где-то там, я же говорю, блядь, летают, я не знаю, блядь, окша убырлары, блядь. Окша артынан юрилерді, окша артынан, блядь, и окшаны ғұмыр бойы, блядь, македонский даже, блядь, мана шулай өлген диялар бит енді қолын шығарып, блядь. Ол даже өлген, блядь. Окшаны ғұмыр бойы сен жейсаң да жей бітіре алмайсың, блядь. Біздің ғұмыр жетмей ол окшаны жейірге, блядь. Бізге ғұмыр керек, яшап қалырға. Яшап қалырға керек бізге, а не так, что искать где-то, блядь, где же заработать, блядь. Вот это дичь. Поэтому я, как говорится, верю, наверное, этому. Хоть и это правительство Казахстану тоже нужно будет менять. Это правительство не то правительство, которое нужно Казахстану. Это тоже нужно сменить. Это, как говорится, они сами даже прекрасно понимают, блин. Потому что этот, так сказать, Токаев, да, как этот Токаев сидит, получается, и под Москвой, и под собой, и под американцами, не знает, где сидеть правильно. Поэтому такой не нужен казахам тоже, потому что это для нас тоже минус будет, потому что мы не сможем, получается, свой Башкортостан с Татарстаном забрать в целости и сохранности, когда мы будем понимать, что в Казахстане пока еще сидит московит, так сказать, московский, так сказать, ставленник. Мы не сможем в себе найти вот этого, так сказать, душка даже, наверное, блядь, что-то делать, блядь. Потому что мы так и так еще не можем собраться, блин. А тут еще, так сказать, в спину будет дышать, как говорится, московит, блин. Ну, так сказать, вот это московский ставленник. И это будет писец нам, блядь. Там любой, блядь, там 1000, 10 тысяч соберешь армию, блядь, нас разъебут, блядь. Одним вот так чиком, блядь, разъебут, имеется в виду, с Казахстаном могут разъебать нас, блядь, армия, любая. Тут даже Путин, как говорится, так сказать, Путин может вот так сказать, пук, и все, действуйте, блядь, чик, и все, и тут нас нахуй нет, не будет, блядь. Да какой там нас не будет? Мы туда и не попадем, если Казахстан будет такой еще. Как мы туда попадем, блядь? На парашютах будем в Куандык прыгать, в Башкортостан на парашютах прыгать, тоже идиотизм. Как мы туда залетим, блядь? Короче, в целом здравая инициатива «Независимый Казахстан» вызывает истерику у тюркофобов. Но ничего, потерпят. Вызывает истерику у тюркофобов. Ну, что можно сказать? Что-то правильное, какой-то просвет есть в конце туннеля, как говорится. Но Казахстан, и как мы прекрасно сами тоже понимаем, не хочет с этим правительством иметь какие-то дела. После того происшествия 22 года, когда чпокнули, так сказать, людей, ни за что, ни про что там вышли по какой-то теме, а тут залетели, блядь, эти мандалошки русские, блядь, и всех заебенили там. Вот после этого я считаю, что в Казахстане это правительство ничтожное, потому что оно не имело права звать, получается, подмогу с ОДКБ. Вот эта херня произошла там. Это, так сказать, заводило последних инцидентов. Ну, это недавно, 22 год всего лишь. Шунарға мен ойлаймын, бұл трагедия шундай болды, что қазақтарға бұл истәлік үшін түгіл бұл, а напоминание нам, что вот такая дичь, то, что у нас будет вдруг происходить в Башкортостане, также к нам придет ОДКБ. Если Москва потеряет какой-то ориентир, ну, успеет, как сказать, вызвать кого-то, к нам придут другие. И их задача будет уничтожить нас. Как? Просто каких-то террористов. Поэтому, исходя от этого, нам нужно, так сказать, эти действия наши выполнять, я считаю, что таким образом, что как
таки, сообща с близким каким-то государством, так сказать, братьям, не братьям, разницы нету, Украине, Грузии, сообщив, если они будут не под контролем Москвы. Вот таким странам, примерно вот этим странам, мы должны будем как бы эти наши какие-то действия против Москвы сообщить. Само собой, это Азия, Казахстан, Узбекистан, само собой. Но если они к этому моменту, пока мы созреем, блядь, приобретут свою какую-то другую, так сказать, независимость, другую какую-то систему построят они до этого. Кто построит первым, неизвестно. Или они, или мы. Какая-то вот ситуация у нас очень тяжелая. Biz сөйлейбіз бит, но біздің орттан ера башларға керек. Ера башларға керек. Заметил, что какими-то мыслями с Айсином у нас совпадения идут в последнее время. Вот часто я слушаю Айсина, хоть я его не перевариваю, да, как всегда я говорю, какие-то совпадения в мыслях появляются у него. С Габбасовым у меня совпадение вообще ноль. Габбасов где-то летает. А вот у Айсина кругозор какой-то обширный, хоть и он топит там с азерами, с турками, блин, заебал он меня насчет этого. А вот иногда вот у него внутреннее что-то просыпается, если вы заметили, у Айсина, и он начинает какой-то нести какую-то дичь, на него не похожую, как бы, эшиннен нәрсәдер сөйлей башлый, и шунда просыпается какой-то момент у Айсина, что его мысли совпадают с моими мыслями. Вот заметьте вот такое, если кто пристально смотрит за Айсином, наблюдает, заметьте совпадение его слов с моими. Я у него не копирую, но получается, что его слова похожи на мои мысли, так сказать, блядь. Мои когда-то сказанные мысли интерпретируются в его словах. Порой иногда, блядь, просыпание идет у него тоже в мозге, что как бы, ну, сейчас точно подметить не могу, что сейчас уже не помню, блядь, сегодня я его чуть-чуть слушал, не дослушал. Ну вот тогда даже я сегодня услышал это, блядь, и вот этот момент, если безда бүтүнү безда шу уянуу тойгусу келсе, мына шу тойгуну уятырга керек, понимаете, бизге шу тойгу керек бизге, шуны нужно нам почувствовать, и вот это мы, если мы начнем чувствовать друг друга, так сказать, мы дойдем к этой цели. Почему? Потому что мескен болып, кемсітілген болып, вот этим узким миром мы живем все. Вы поймите, что мы здесь не просто прохлаждаемся, мы живем. Почему? Потому что мы не согласны этой хуйней, что происходит в России, поэтому мы здесь живем, блядь. Если была бы другая, допустим, планета, вообще не касаемая вообще, чтобы мы не знали, что тут происходит, да, ведь мы просто сели бы в какую-то капсулу и улетели бы нахуй. И все, нам было бы похуй, блядь. Была бы, если, так сказать, другая дополнительная планета такая, блядь, в котором все похуй там живут, допустим, такая планета, блядь, и уехали бы мы туда. Но это только будет, наверное, или Джаханнам, планета Джаханнама, и Джаннат, планета Джанната и планета Джаханнама. Вот эти две планеты нас ждут, конечно. Или туда, или сюда мы попадем, все равно. Но вот эта только планета, наверное, существует. Другую, как пока Аллах не создал нам, так сказать, НЗ нету у нас, сори. Поэтому мы должны жестко понимать, что если у нас получается вот эта система, которая сейчас Башкортостан, да, там и везде баланс такой, неправильный баланс он делает, мы должны вот этот баланс между собой урегулировать, да, правильно это слово, вот этот баланс, и сделать так, чтобы максимально надавить на Москву, максимально. Любым способом, военным способом, не военным способом, но мы должны донести им, что только, так сказать, наша независимость будет, так сказать, ну, окончанием вот этого всего бардака, наверное. Ну, как-то вот так. Идем дальше. Что тут? Правительство независимого, опять кто-то тут пишет. Что за группа какая-то откуда-то откопытили? Правительство официальный канал правительства независимого Татарстана в изгнании. Это откуда откопытили? О, блин.
Ой, блин, эти кошапчики повылазили. Наши кошапчики, два брата-акробата, блин. Держит он английский и татарский флаг тут. Понятно. Откуда они? 302 подписчика у них. Откуда они повылазили? Так, здесь кто? А ну, у них тут в украинской одежде. Понятно. Вот здесь что? Здесь вот это. Ну, я же вам, как и говорил, я такие движухи я не люблю. Это показушная движуха. Ну, что они пишут, давайте прочитаем. Татар, өзбек, кыргыз, башкурт, казак, туркмен, bizler adı Türk alan ölü bir çınarın dallarıyız. Biz büyük Türk ailesiz. Это на турецком написано вроде бы. Ну, понятно, вот такая фотка, короче. Но, как вы поняли, здесь я вам, как говорится, вот эту фигню рассказываю, но это только тем людям, которые понимают это. Но большинство вот из этих турк айласы, так сказать, не большинство, а половина больше, ни хера вроде бы не шевелятся, я так понимаю. А Кашаповы, они, как говорится, себе на уме, так сказать, они думают, что вот это вот сейчас вот Эрдоган проснется, и он нам поможет. Нет. Я даже затрагивать эту тему не хочу, идем дальше. Хуйня это все. Так. Мы свободны волки духом. Ой, блядь, это у них. Идем дальше, блядь. Вышел оттуда. Я кашаповскую тему больно не люблю читать, потому что мы уже отошли от него. И снова сегодня путинская пропаганда вспоминает ветеранов ВОВ. В Южно-Сахалинске умерла ветеран Анастасия Сальникова. Рассказывают с восхищением трудовой и военный путь. Чиновники будут рассказывать о патриотизме и публично оскорбить. Губернатор напишет в Телеграм Макс Пост. Но не верьте крокодиловым слезам чиновников. Для них это всего лишь пиар. И чем меньше ветеранов останется, тем громче будет рыдание за хлеб. Последнего ветерана наверняка будут провожать парадом на Красной площади, устроив из этого шоу и потратить миллиарды. А я вам хочу просто напомнить их отношения немного ранее. 2009 год. Путин, все ветераны получают квартиры в 2010 году. В 2015 Путин пообещал решить квартирный вопрос всех ветеранов в 2015-2016 году. 2020 год. Минстрой обеспечит ветеранов ВОВ квартирами в 2020 году. Битва за жилье. 2021 год. Почему ветераны войны все еще нуждаются в квартирах. 2023 год. Ветераны Великой Отечественной войны все еще не могут дождаться жилья в Забайкале. Минск, 25 год, февраль. Минстрой ветеранов ВОВ получат жилье до 1 апреля 25 года. А если вам это мало, прочитайте, как чат ветеранов РФ. Россия, 24 год, ветераны Великой Отечественной войны и приравненных к ним категории граждан получат по 10 тысяч рублей. Казахстан, 24 год, 1,5 миллиона тенге, больше 200 тысяч рублей. Узбекистан, 1142 доллара. Азербайджан, 882 доллара. Кыргызстан, 1142 доллара. Таджикистан, 640 долларов. Так что, если вам в очередной раз патриоты и любители Путина будут рассказывать за столом, как он поднимет с колен страну, любит и ценит ветеранов, помогает им, тыкните в него этим постом. Нет. Это я вам скажу. Вот миним ненем, получается, пример приведу с моей бабушки, да, ведь миним ненем Башкортостанда, получается, ветеран труда, но жена ведь ветеран войны. А Узбекистанда ветеран войны, и она миним Хортатайм, Узбек Хортатайм, ветеран войны, и жена, ну, моя бабушка, башкирка, она ветеран тоже войны была, короче. Как-то так. Короче, когда мужья умерли, они вроде получали какую-то энную надбавку. В Башкортостане также. Но мы давайте Узбекистан оставим. Что я не помню, что там толком. Вот Башкортостанда я помню. Пенсия у бабушки была просто смешная, блядь.
Она в 2004 году, перед моей отправкой в армию, она умерла. Так резко получилось. Получала она, я помню, ее пенсию 300 рублей, потом 600 рублей, потом вроде бы 1000 рублей. Вот надбавки за картотайку было или нет, я не помню. Все, вот потолок, это, может, я перегнул даже, вот точно помню, 600 рублей ее пенсию, я помню. 600 рублей, блядь, пенсия, блядь, понимаете? Жена ветерана войны. Надбавка была, я не знаю, может, это с надбавкой или без надбавки, блядь. Ну, пусть даже 1000 рублей до 2004 года. Это сколько будет, блядь? 1000 рублей, это сколько будет? Ёп, тыгдынский конь, блядь. Пенсия. Понимаете, да? Вот после этого и думайте, блядь, какая может у них пенсия будет, блядь. Ну, сейчас пенсия москвича, последний раз я помню, 20 тысяч было. Пенсия москвича 20 тысяч рублей. Москвича 20 тысяч. А у моей мамы вроде бы в Башкортостане последний раз было 10 тысяч. Ну, сейчас, может, 12. Недавно вот с кем-то я общался, он говорит, ну, наверное, 12, говорит он мне. Ну, чувак из Башкортостана примерно говорит, может, 12. Вот так вот. Ну, автомат здесь? Нет, там вода. Видите, фасоль не кушаешь? Пока нет. Я его... Что она у тебя лежит? Нет, он держит телефон, чтобы не упал. Я на эфире. Вот. И... что я говорил? Перебили с пантологии. Получается, пенсия. Про пенсию говорил. Вот и думайте после этого. Пенсия получается 600 рублей до 2004 года. Пусть примерно вот так будет, блин. Ну, 1000 рублей, блядь. И что это, блядь? До 2004 года пусть будет по 25 курс. $40. $40, блядь. $40, блядь. Пенсия нахрен, блядь, в Башкортостане. Я же о маме говорил. У мамы сказали 12 тысяч рублей. Что-то изменилось? Ну, 12 тысяч, это пусть будет по стольника будем считать, блядь. Ну, блядь, по стольник, даже не стольник же сейчас, блядь, даже курс не стольник, сейчас упало все. Грубо говоря, блядь, 120 евро пусть будет. Ну, по 100 посчитаем, но 120 евро. Ну, 150 евро, блядь. 150 евро, блядь. Нам здесь, беженцам, блядь, нахуй, дают больше, блядь. Понимаете? Беженцы получают больше, чем в Башкортостане пенсионер, блядь. Моя мать. После этого, блядь, какой нахуй ветеран войны, блядь? Понимаете? Кому они нужны вообще? В их понимании. И вы хотите, получается, жить в такой ебучей стране. Вот шуну аңнамын мен башқұрт һәм татарларға, блядь. Как вы живете, блядь? О чем вы вообще дальше думаете? Вы думаете, что, у вас будет пенсия больше, что ли? Вот вам, вот мне, как 40, вот у нас, думаете, вы больше заработаете пенсию, что ли? У вас будет больше пенсия, что ли? Блядь. Все вот эти подоходные налоги, блядь, все это дичь, они пах-пах-пах урежут, вам дадут, как вот моей маме дали, что дали? Узбекистанскую ихнюю работу, 20 лет жизни в Узбекистане, ей не дали. Минусовали сразу, блядь. Вот так пенсия считается. Посчитали только последние 10 или 15 лет, блядь. Последние 10 лет твои считают, блядь. Грубо говоря. Если не спиздеть. Примерно так мне объяснила мама. Последние 10 лет ей дали. Все. Которые она работала в Башкортостане. Все. Вот эту пенсию она и получает. А те 20 лет во время СССР, во время этого, все сгорело. Что за страна ёбнутая, блядь? Почему, блядь, в Испании или где там, недавно я вам где-то читал, где-то там в Европе самая мизерная, блядь, пенсия это 1500 евро примерно. И так далее. Почему, блядь, здесь 150 тысяч рублей в месяц пенсия, а у нас, блядь, 12 тысяч рублей? Хорошо живем, да, ведь, блядь? Но я считаю, что это что-то антиклиматит, блядь.
Итак, mana Alloh taolam sug'a desa, sug'ayin ду. Mana bu afandi kim bu, блядь? Что за, блядь, нахуй? Лысина нахуй. Получается, значит, люди, когда, наверное, узнают, что у них рак, блядь, им, наверное, похуй становится, да? Говорить буду нахуй, мужа похоронила, и я буду пиздеть, муж сдох, и я буду пиздеть, буду чмырить нахуй всех, блядь, поголовно, блядь. Но сама раком болею, нахуй. Вот как-то так, что ли? Астафируллах, да? Как-то так, что ли, блядь? Понимаете, вот почему люди не понимают, что бумеранг есть. Qaytar dunyo degani mana shu bo'ladi. Сколько она, блядь, привела, блядь, дерьма, блядь, в своей жизни. Вот это Симонян, блядь, Маргарита, блядь, учредила премию имени ее покойного мужа Тиграна Кисаяна. Это первый случай в истории, когда одно говно учреждает премию другого покойного говна. Так и написано, блядь. Блядь. Дурдом, блядь. В натуре, блядь. Идиотизм, да. Комментариев нету. Так, кочевник казах и волчата в степях Казахстана, 1950-е годы. В чапане, с волками, с ружьем. Вот жизнь наших предков. Башкортлар шулай яшаган, татарлар да шулай яшаган. Степь подавно вся жила так. Все так и жили. Вот, что за ружье? Однострельные, одна что за... Вот на цепи волки. Юрта мощная. 50-й год. Белый. Сверху этот. Дождевик деген кебек. Ненде материал болғандыр енді ол, интересно, да? Су өтмей тұрған материал болған енді, брезент. Вот ояғында или сапоги. Ну, сапоги, наверное, кожаные. Что такое? Так, как-то так. Так, идем дальше. Бандерасы ведь убивали русских где? В Москве, в Саратове? Нет, в Западной Украине. А что делали русские в Западной Украине? Ах, а русские, ну, пришли убивать бандерасов. Так, кто такие бандерасы? Еще вопросы есть? Нет. Все предельно ясно. Ну, кто-то анекдот написал. Так бы. У народа хаджа, живущего в районе озера Эаси на севере Танзании, есть свой язык, а в нем щелкающие согласные. Письменного варианта этого языка нет, как в нем нет падежей и развитой числовой системы. Есть 1, 2 и много. Носителей языка хаджа немного, всего около 1300 человек. Он не имеет доказанной генетической связи с какими-либо другими языками мира. Пипец, наверное, им тяжело общаться.
Я пока думаю, придумал. Узкожопых отправим туда. Пусть изучает цивилизацию, язык других. Пусть учат вот этот такой язык. Для них как раз полезно будет, как говорится. Не хотят наш язык учить, пусть уедут вот сюда, блин. В Танзанию мы их отправим, пусть учат танзанский язык. Вот таких аборигенов, так сказать, диких. И нормально. Так. Идем дальше. Так, башкорт-омбудсмена. Несостыковка. В обвинении заключается в том, что текст Ахарзаман впервые был опубликован в феврале 2011 года, в тот момент, когда Роберт Загреев отбывал срок в колонии по предыдущему приговору суда. На протяжении 1,5 лет, прошедших с момента публикации текста до сентября 2012 года, ФСБ, прокуратура и другие правоохранительные органы не проявляли к тексту никакого внимания. Признание у публикации экстремистские и уголовные дела против Дильмухаметова и Загреева по факту в публикации Ахарзаман начали после их выхода на свободу и возобновления активной публичной деятельности. Данными нам полномочиями Институт омбудсмена башкирской нации признает Загреева Роберта Рауфановича 3-18 получается 18 марта 1964 года рождения, признается потерпевшим от политической репрессии путинского режима. Вынесенный ему приговор имеет явно политически мотивированный характер и является следствием его общественной и политической активности, выражения гражданской позиции, защиты интересов народа Республики Башкортостан. Присвоение статуса потерпевшего от политической репрессии путинского режима, подчеркивает Роберт Загреев, не является преступником, он является жертвой политической репрессии. Статус потерпевшего от политической репрессии путинского режима дает право на реабилитацию и возмещение морального, а также физического ущерба в Республике Башкортостан после падения диктаторского режима и наступления демократических перемен. Роберт Загреев признан потерпевшим Загреев Роберт Рауфанович от политических репрессий путинского режима. Получается, утра утра получается. 64 жыл болса, так, мында 36, мында 26 или 62 яш, да? Это писец. Что-то не грузится, конечно. Видео, что ли, это? Что это? Что оно не грузит? Загреев Роберт Рауфанович родился вот этого 3, нет, тут уже написано 3 июля 1964 года, а там другое что-то было. Проживающий в городе Уфе, Республика Башкортостан, осужден к 3 годам лишения свободы в колонии строгого режима. Это пиздец. А что не открывает мне фото? Не открывает его. Непонятно. Окей. Вот здесь же начало было его. Чуть-чуть прочитаю. Загреев Роберт Рауфанович, публицист и оппозиционный политик. Загреев Роберт родился 3 июля 1964 года, а там был 18, блин, не понял. Странно написали. Осужден к 3 годам лишения свободы в колонии строгого режима по обвинению в совершении преступлений, предусмотренных часть 1, статья 205.2 УК РФ, личный призыв к осуществлению террористической деятельности. Находился под домашним арестом с 27 апреля по 22 мая 2015 года, находился в заключении 29 октября 2015 года по 3 октября 2018 года. 29 октября 2015 года решением судей выездной коллегии Московского окружного военного суда Сергея Карапетченко, Василия Лаврентьева, Юрия Чепелева Роберт Загреев был признан виновным в совершении преступлений. По мнению суда, в сентябре 2012 года Загреев выступил в преступный договор с гражданином Дильмухаметовым, согласился разместить на якобы принадлежащих ему сайтах Набат РРБ, LiveJournal.com и Ревинформ, блогпост.ру, статью Ахарзаман, конец света, автором которой является Айрат Дильмухаметов, ранее получивший 3 года колонии строгого режима по аналогичному обвинению.
По мнению суда, данная статья была написана Дильмухаметом с целью объединения людей для насильственного вооруженного революционного изменения конституционного строя Российской Федерации и построения отдельно от России государства Башкортостан. 24-25 февраля 2011 года на сайте впервые была опубликована статья «Ахрзаман». Спустя 1,5 года, 16 июля 2013 года, следственный отдел ФСБ России по Республике Башкортостан Карипанов возбудил уголовное дело по факту публикации данного текста на сайте. 29 сентября 2012 года уголовное дело было возбуждено публичное оправдание терроризма. На основании логической экспертизы 16 ноября 2012 года в последующем решении Кировского районного суда, признавшего статью экстремистским материалом, 20 мая 2014 года тем же следователем Карипановым было возбуждено уголовное дело, второе уголовное дело Ахрзаман. 14 июня 2014 года два уголовных дела в публикации Ахрзаман были объединены в одно производство. В итоге очень длинное, давайте коротко по цели. Ну где сейчас они? Они-то сейчас где? И где они сейчас? Они же вроде бы еще Дильмухаметов сидит же. Где они сейчас? Вот это, вот нас загрузила фотка. Вот этот человек, оказывается. Утрали, да. И получается, утра мы нас решили ролать. Я не могу понять от этого. Не написано до конца, что они, что с ним произошло-то. Сидят, не сидят. Ну, может, когда-нибудь напишут. Ну, явно сидят. Осужден 15 года до 18 года. А сейчас где они? Вопрос. Так. Вот это вот интересно. Подполковник ФСБ Александр Литвиненко о том, кто убил Листьева, фрагмент кассеты Литвиненко. Вот мне Листьев всегда вот поражал, блин, как же его в подъезде замочили. Я же в детстве смотрел Листьева всегда, там, Поле чудес, что-то какие-то, усатый такой Листьев, помните, был? Кто его чпокнул, блин? Как его чпокнули? За что его чпокнули? Генерал-полковником Трофимовым. Он мне сказал, что, возможно, Барсуков, ну, в общем, Александр Иванович слышал, что по пьянке, значит, Барсуков сказал, что они убили, что они исполнили Листьева. Значит, кроме этого, Хальков, он... Барсуков. Да, Барсуков. Значит, Трофимов мне рассказывал, что именно вот по период, когда убивали Листьева, ну, Барсуков как-то прессовал Халькова, ну, в общем, заставлял его что-то сделать. И как раз потом прошло убийство Листьева. Мало того, после того, как убили Листьева, те кассеты, которые писали сотрудники милиции, получали 100 тысяч долларов с Березовского, они сказали, еще там было сказано этих кассет, ну, в разговоре, что убили либо, покушение на вас было либо из-за телевидения, либо из автобизнеса, и готовится еще покушение, либо на вас, либо на кого-то из ваших близких. За 3 дня до убийства Листьева это было. Какой Или год, за 2 непонятно. потом убили Листьева. Эти кассеты я лично приносил Коржакову и смотрел Барсуков, Рогозин. Потом мы с Рогозиным их показывали Ерину. После чего, через несколько дней, когда сняли как раз начальника московской милиции Панкратова, мне сказал Рогозин: ты, парень, полез в политику, будь аккуратней. Я это расценивал как угрозу. Потом мы ехали с ним в машине тут где-то на даче, даже я могу показать где-то. Я так вот примерно вспоминаю. И мы поехали со мной в Волгу. Я почему имею в виду в Волге? Мы с ним пообщались ну, какое-то время. Может быть, он думал, что чтобы я его не записал или не в кабинете. Он мне сказал следующее, что с 931 это боевая машина пехоты на дороге. Ты лезешь, куда тебе не надо. Поэтому я предполагаю, что эти люди... Имелось в виду, что вас могут по катастрофу, да. Что вы поняли? Подполковник ФСБ Александр Литвиненко о том, кто убил Листьева, фрагмент кассеты Литвиненко. Приблизительно какие-то вот чертей каких-то он уже сказал, там, хз, кто они такие. Ну, исполнители, короче. Исполнители, которые выехали, как говорится, карета, так сказать, подана, и выехали к подъезду Листьева и замочили. И вот тебе и на. Молится, да?
Президент, так, идем дальше. Президент Украины Владимир Зеленский заявил, что Украина имеет договоренности с международными партнерами и поставках новых 150 боевых шведских самолетов «Гриппен» и 100 французских «Рафаэлы», которые значительно усилят воздушные силы Украины. На сегодняшний день подавляющее количество БПЛА Украина сбивает, в том числе с помощью самолетов F-16. Не знаю. Блядь, вот они берут самолеты, я не знаю, что они творят, сука, блядь, ебашьте по Москве, если у вас самолеты, если вам еще дали. Едьте нахуй, блядь, летите, блядь. Ну, молодцы, заебенили. Ну, блядь, хуй, сидеть, блядь, ворон считать, блядь. Лучше по Москве ебашить, я думаю, блядь. Сколько можно, блядь, нахуй, ворон считать, блядь. Столько, блядь, истребили, блядь, оружие уже, блядь, на Украине. И вот это меня выбешивает, блядь. Не туда стреляете, блядь. Хоть кто-то, блядь, что-нибудь, просвет сделайте уже, в конце концов, в этой войне, блядь. Ни туда, ни сюда, блядь. Это долбаная война, блядь. Первый, кто спел песню «Уфтанма», был башкирский певец Фадис Ганиев. Ну да, Фадис Ганиев. Да, это такая песня, вон чувак даже сидит, плачет. Это жесткая песня, уж давайте не будем впадаться, так сказать, в ностальгию. Так, идем дальше. Иркутская область, оккупированная Бурятия. Самое сильное мистическое, священное и окутанное тайное место Байкала — мыс Бурхан, скала Шаманка на острове Ольхон. По легенде, это место принадлежит 13 Нойонам, сыновьям верховных божеств. В их честь установлены столбы Серге. Бурятии. Ну, тут, понимаете, самое интересное, Иркутская область, оккупирована Бурятия. Иркутск — это Бурятия, значит, мы так понимаем. Но, сами понимаете, мы мусульмане, и как бы мы не согласны этой движухой, так сказать, что там у них какие-то мистические, священные, окутанные тайнами. На острове 13 сыновьям верховных божеств. Верховные божества, ну, бляспитинда, без үшін многобожие, вот эта вся дичь, как бы, это не наша, как говорится. Ну, пусть сами как хотят, как говорится, потом отвечают перед Аллахом. Наше дело, как говорится, вот правые. Японцы, как мы видим постоянно в всяких эфирах, японцы начали по чуть-чуть принимать ислам, значит, они уже на правильном пути, я считаю. Вот примерно, если и буряты, и так далее начнут потихоньку это понимать, я думаю, мы в дальнейшем, через какое-то время, окутаем все вот эти восточные стороны исламом. И, наверное, потом только придет порядок в этом мире. Но до этого, наверное, порядка не будет. Так. Отныне школьные и вузовские педагоги обязаны выявлять среди своих учеников атеистов, экстремистов, гуманистов и т.д. Ну, получается, ФСБ придет учить вас, блядь, так сказать, детей ваших, блядь. Понятно. Тут уже учителя не будут, а ФСБшники будут. Вычислив инакомыслящего ребенка, учитель должен передать сведения о нем в местное отделение ФСБ. Ну вот, видите как. Полиции и Минобразования. В этом нет ничего сенсационного. В инициативном порядке шкрабы уже много лет занимаются доносительством на раздражающих детей и их семьи. Но ранее это было самодеятельностью, а теперь официально вмененной обязанностью. Конечно, мерзость, как всегда, смазана риторикой о безопасности, но инструкции не оставляют сомнения. Все, кто сомневается в величии Путина, священности войны, важности, маленькие враги народа, работу, с которым должны вести карательные органы,
От школьников требуют сдать ссылки на свои соцсети, пароли и прочь. Учителя должны постоянно мониторить и докладывать куда следует. Удивительно лишь безропотность, с которой педагоги приняли эту команду. Нет ни единого отказа учителя без возмущений и возражений. Разработали методички выявления врагов на ранней стадии и приступили к стуку. Ну, блядь. В натуре охыр заман китабын ашып укырга керек шекелли, блядь. Мы пришли уже, так сказать, к ручке, и нам будет, я думаю, дальше больше херово. Точнее, блядь, нашим детям. Мы-то что, блядь, мы поняли, кто есть кто, а вот дети не поймут пока еще. В башкирских полках не было места пьянству или грабежам. Мы строили армию не на чести. Солдат знал, что он защищает не политическую партию, а родную деревню и свою мать. Галимджан Таган. Вот безге, да, вот именно нужно проснуться таким образом, понимаете, что безге, вот как здесь, а родную деревню и свою мать. Мына шундай bizda лозунг буларга тиеш. Үзебезне җиребез, безнең туган җиребез и безнең бөтен туганлар. Мына шулайрак без Мәскәүне барып дун кайтырып кайтырга тиешбез. Только эта цель у нас должна быть. Акча түгел. Понимаете, у акча табыла ул. Акча түгел, а принцип. Үзебезне без шундый дәрәҗәгә җиткезергә тиешбез. Шу үзебезне принцип өчен генә без буны эшлибез. Принципиал. Салават Юлаев нәрсәгә ул шундый набеглар ясаган, нәрсәгә ул постоянно мына шулай утырмаган күтендә ровно. Потому что ул принципиальный кеше булган дип уйлыйм мин. Потому что вот только на принципах человек может достигать чего-то. Если у тебя нет принципов, син теге жебеген, блядь, нахуй. Кишесен, блядь, жебеген, блядь. Как это по-русски будет? Вялый, блядь. Вялый ты. Поэтому из этого вялого состояния надо выйти уже, проснуться и создать, так сказать, свою какую-то причастность, да, так сказать, к этим нашим действиям. Причастность. Причиной, будь нашим причиной, так сказать. Каждый из вас будь друг другу причиной и стань моей причиной. Стань причиной Башкортостана и Татарстана. Сәбәпчеләр булыйк без. Менә шул килгәнбезгә бу дөньяга біз шул сәбәпче булып калыйк, менә истәлектә калыйк. Үлеп китсәк тә истәлек өчен калыйк. А не вот эта дичь, которую мы несем там за Путина, за кого-то там, за это, за кого? Нет этих людей, представьте, нет Путина. Просто это система. Вы за кого топите? Вы за кого умираете, блин? Это система. А если Башкортостан и Татарстан в дальнейшем будет Курултай, это уже не система. А это конкретная такая, так сказать, сбор, да, так можно сказать, сбор наших вот это жиен, там, жиенлар, да, біздің халық жиені бұл, болашақ. Бұл система болмайшақ. Сіз шуны аңларға тиешсіз. Халық белән әңгәмәдә, якын дуслыкта, туганлыкта шундый корылган бу курултай булырга тиеш. Киләчәктә. Без бер-беребезгә мөлаем, йомшак, менә шундый эшләрне алып барырга тиешбез. Как нәрсәкә безгә Коранда ничек килгән действие, без шундый булырга тиешбез. Так сказать, блин, правильные и исполнительные. Чтобы, как говорится, тебе доброту сделали, ну ты, как говорится, ответь добротой. Достигни этого. Если ты, так сказать, носом не дорос, тянись, дорасти до этого и делай какие-то движения ради своего, так сказать, государства, а не, блядь, чужого государства. Мы сейчас в чужом государстве как будто бы действия делаете, понимаете? Вы не делаете ради Башкортостана. Сори. Ай, думаю, что у меня все нос забивается. Двери открыли там. Салкын килә. Мен что-то әйттем, ушли башладым. Колбасит меня. Кимәсәң булмас. Монда проходной двор инде, беләсез бит инде. Шарашкина конторада яшибез. Все с бетона узана тащим. Так. Идем дальше.
По нашим данным, молодой человек, напавший сегодня в общежитие на индусов и африканцев, является племянником руководителя Уфимского отделения русской общины Александра Чикарева. Юноша рос на культивируемой ненависти ко всем неславянам. Ну, полный писец инда, я не буду показывать, но вот так покажу. Ну вот. Везде, блин, кровище. Везде что? Я его искал, да, братуха? Я его искал, я не находил. Да, я на эфире. Так, ладно, сейчас. Короче, что происходит тут? Происходит тут, что вот этот черт, юноша, блядь. Какой юноша, блядь? Юноша рос, блядь. Нацис рос, блядь. Юноша, юноша, блядь. Нацис рос, блядь, с Александром Чикаревым, блядь. Русской общины, блядь. Русской уфимское отделение. Как может в Уфе быть, блядь, вообще мин онгнамим шуна, блядь? Узкая община это, блядь. Кто позволил это, блядь? Без юг позволять. Без онда да булырга тиеш, мында да булырга тиешбиз, блядь. Без мына чук-чук-чук, блядь, нахуй. Шумахерами должны быть, блядь. Я не знаю, как это все, блядь. Был бы я какой-то невидимкой, зашел, вышел, блядь. Всех бы почпокал бы всех нахрен, блядь. И ушел бы, блядь, тихо, блядь. Порядок навел бы, блядь. Так. Так, здесь они, конечно, удивительно что-то закинули. Благодарю. Этот. Ну, тут уж не в тему, конечно, но кто-то закинул, да. Ученые впервые за многие годы сняли на видео гигантскую призрачную медузу у побережья Аргентины. Призрачная медуза. Это как-то вот так. Написано там, что длиной может 10 метров быть, блин, становиться. Призрачная медуза какая-то. Ну, тут как бы оно долго идет, это видео. Вы можете зайти посмотреть. Редкие кадры опубликовал Институт океанологии Шмидта. Этот вид стигиомедуса гиганте был зафиксирован всего около 130 раз за более чем 110 лет назад. Был зафиксирован всего около 130 раз за более чем 110 лет наблюдений. Медуза может вырасти до 11 метров в диаметре, а длина ее куполис достигает 10 метров. Несмотря на внушительные размеры, она не представляет опасности для человека, не жалит и питается планктоном и мелкой рыбой. Видео быстро разлетелось по соцсетям из-за жутковатого и почти не инопланетного вида этого глубоководного существа. Глубоководного. Ну, понятно, из глубины. Мында нәрсә әйтергә можем мы. Аллаһ Тәгаләгә әле ышанмаганнар булса, мына сезгә бу еще один какой-то вид доказательства, что Аллаһ Тәгалә бар. Аллаһ Тәгалә бар и мына шул нәрсәләрне безгә җәнлекләрне, мына шул медузаларны безгә китереп чыгара. Күреп торасыз бит инде. 110 лет назад наблюдение идет. 110 лет назад всего лишь наблюдение идет. Это получается, так сказать, 1 век наблюдения идет, по их словам. А до этого, получается, даже не знали об этом. Потому что не было возможности наблюдать за ними, под водой. И тут, получается, в течение 110 лет это 130 раз всего лишь они зафиксировали. И притом, представьте, почему-то в Аргентине. Может, там потеплее, может, там выплыло откуда-то с глубины. Получается, значит, су астында әле без күрмәгән, белмәгән нәрсәләр бар бу дөньяда. Шунардан соң без, как мы можем как бы отрицать небытие? Вот это, блядь, орангутанов и так далее, небытие вот этого идиотизма. Как мы можем это отрицать? Ну, это только дурак отрицает. Поэтому, что тут можно приплюсовать к этому? Приплюсовать то, что вот это наше, вот это неверие к Аллаху придает нам всем страх,
страх, и поэтому мы не можем собраться. Поэтому мы боимся собираться, кучковаться против Москвы. Понимаете? Тут мы представили, можно еще мысль такую совместить. Если без Башкортостана и Татарстана, как я говорю, забрали бы к морю, почему из башкортов и татар, там, или из казахов, или узбеков не выйдут такие люди, или чеченцев, или дагестанцев не выйдут люди, которые бы плавали бы под водой и были бы какими-то учеными в дальнейшем, если бы у нас был выход к морям. Почему нет этого в России, в огромной России нету? Вы где-нибудь видели кого-нибудь из наших? Я не видел. Нигде я не слышал. Вот только сейчас иногда что-то где-то там мы видим, то какой-то там узбек или казах полетел, казах или узбек полетел на Луну, там куда-то летит он с кем-то, с КМом, с кем-то летит куда-то на Луну или куда он, блядь, в космос, блядь. Блядь, башкирт или татар какой-нибудь, космонавт видели, блядь? После Гагарина кого-нибудь видели? Не видели? Нет. Понимаете, мы в глуши, блядь, обитаем, блядь. И вот с этой медузы, блядь, мы как бы, даже, так сказать, медуза выплывает, блядь. 110 лет в течение медуза, а мы нихуя не выплыть не можем, блядь. В течение этих 110 лет даже. Поэтому, так сказать, страх и тупость до такой степени безграничной она стала, что нам, ну, я не знаю, как-то это очень такая печальная история, блядь. Наш страх жрет нас этот жестко Читай внутри. комментарии, братуха. Ну, со своего, не, со своего. Зарядка. Так, идем дальше. Вот Оренбург, Астана, Алматы, Кызылорда. Удивительное проведение. Асхат. Откуда оттуда. Расположение последних четырех столиц нашей страны, Оренбург, Кызылорда, Алматы, Астана, если соединить все 4 города линии, то получится равносторонний ромб, длина стороны которой составит 1000 километров. При этом площадь закрытой фигуры 777 тысяч квадратных километров. Данные по Google Earth или Earth. Google Earth. А священный Улутау находится ровно в центре фигуры. Здесь ханы, правители и многие известные люди нашей страны в свое время собирались для принятия важных судьбоносных решений. Возможно, эти удивительные цифры показывают, что история нашей страны и не только нашей двигается по воле Всевышнего. Быть может. Вот прям в тему, вот прикиньте, вот. Быть может. Может, и здесь есть какие-то догадки. Ну, если уж опираться каким-то тысячным цифрам, как бы, да, ведь можно так интерпретировать, конечно, но это же не гарантии. Это как бы просто, так сказать, ну, как-то вот интересные факты, да, можно сказать, да, потому что там 1000, тут 1000 ромб, этот ромб по 1000 километров от друг друга. И так, получается, эти города как бы сформированы. Ну, это как бы какое-то предположение мы только можем описывать, но, как сказать, если сравнивать какие-то цифры по исламу, то, ну, они как-то, ну, не совпадают, я думаю. Вот какой-то вот, помню, что-то, какая-то цифра была, тоже вот считали, короче, то ли от Мекки, там, или до Мекки, или что-то внутри Мекки. Какие-то цифры были, я сейчас не могу это прям точно сказать, но примерно я где-то натыкался на это, кто-то мне или говорил, или что-то мы читали или изучали где-то какую-то тему, что вот какой-то есть... то ли... Я помню, короче, примерно помню. То ли какой-то канал был, исламский канал, и где доказывалось, что оно так, на английском языке вроде было, и его переводили на русский. В Ютубе был канал какой-то, исламские вот эти, так сказать, доказательства.
И там как раз было какие-то вот в этом канале, вот я его любил смотреть, я это примерно вспоминаю, но вот как раз-таки там были какие-то цифры. Там, допустим, сколько-то там тысяч километров до Луны от Земли, столько-то там тысяч, столько. Это так, это так. Если помните, вот такое что-нибудь видели, наверное, тоже. И вот и оно есть в Коране. Коранда Манашула Эберлер Бетунарс Йозулган. Прикиньте, вот оно вот такое, или в хадисах, или в Коране оно говорилось, ну, наверное, в хадисах, наверное, в Коране не могу цифры сказать. Короче, где-то говорится в исламе столько цифры, какие-то, допустим, цифры, там, тысячные какие-то цифры, там, до куда-то, и какую-то туда цифры, блин. И вот это все цифры сходились с расположением, так сказать, внутри этих хадисов или Корана. И вот если оно как-то совпадало бы с этим, можно было бы вот эту интерпретацию сказать, что да, вот это прикольно, да, оригинально. Как-то вот так. Примерно я объяснил им вам. Поэтому вот эту догадку, что три семерки, мы не можем как-то куда-то интерпретировать, я считаю так, потому что Улутау, ну, Улутау это как бы середина, наверное, ихней горы, получается, в Казахстане. Там, может, гора есть, я не знаю, Улутау, там, может, это, так сказать, падение, если туда, вот так смотреть, я не знаю, туда доходит Уральские горы, в Казахстан, наверное, не приходят, я не знаю, Улутау, откуда он берется, да, если так посмотреть, да, и вот эти три семерки, и это ведь еще километры квадратные, сходятся ли они с Кораном? Вот его бы сравнить кто-нибудь, если есть шаристый человек, который знает Коран и так далее, то можно было бы его интерпретировать вот эти темы. Была бы идеальная тема. Потому что, ну, имеется в виду, можно изучать, короче. Суть всего этого демагогии моей, нам нужно изучить это. Вот как раз-таки, как я до этого говорил, узбекам надо историю свою переписать и нормальную историю делать. Я вам вот это предъявлял даже, да? Что бізге мына шулай бірлермен шұғылдана башларға керек. Почему-то раньше все алымы, все эти выходили от нас, математики, астронавты и так далее. Но где сейчас они? Сейчас же народ тупой, блядь. Понимаете, сейчас народ не идет, блядь, вверх учиться, блядь. Они все запашляют, Александр. взятки. Где сейчас эти алимы? Буряты Алымlar yok. ходили в российское положение. Olimlar yo'q, anasini emsa. Добровольно, ну, вы Поэтому, добровольно. туганлар, блин, bizda глобальный косяк. Александр, ты это правильно глаголишь, я тебе так скажу. Красава. Башкиры будут в современном индустриальном обществе или в самостоятельном отдельном киргизском средневековье? Буряты не входили в Российскую империю добровольно и не выйдет добровольно. Причем тут в отдельном киргизском средневековье. Какие киргизы и башкиры, я не могу понять. Башкиры где, киргизы где? Странный, блин, такой СМС, блин. Прям как те менты, которые допрашивали в Москве. Ты, говорит, с Башкортостана, говорит, с Кыргызстана, что ли? Здесь, они даже не знают географию, блядь. Ну, так получилось сейчас, здесь тоже в комментариях. Башкортостан где? Вот только что же, ведь карту не зря показываю. Вот, это Казахстан. Вот этот ромб мы озвучивали только что. Вот над ним Башкортостан. Казахстан, Башкортостан, это, можно сказать так, единое, одно вот это все. Одна полушария у нас. Кыргызы вообще там, как сказать, вписались из-за того, что, так сказать, казахи были добрые, дали им место. Так можно сказать, блин. А так кыргызы, вон, пусть пиздуют Алтай свой. Оставят эти земли, пусть пиздуют к себе Алтай, блядь, ремонтируют там Алтай, блядь. Странные порой вообще. Так, ладно, идем дальше. Интересные комменты у вас. Так, вот здесь. Не, нормальный коммент. Они правду говорят, братуха. Правда только, правда. Да не все там есть эти Не вот только эти. буряты, да, брат Рустам? Нет. Никакая кавказская. Нет, тут и комментарии разные, ты наверх подыми, читай все. Там же полно же. Сначала начни читать. Окей, ох, нихуя себе здесь захуя. Опа. Так. Так.
от Габбасова. Опять что-то. Карту покажу. Сан-Марино какая-то. Не знаю, Сан-Марино. Сан-Марино, где это может быть? Где вы сейчас Не знаю, сейчас- пишет этот черт, блядь, я не знаю. Типа нас хочет найти. Где вы сейчас? Да мы вот здесь. Где? В тюрьме. ёпта. В тюрьме какой-то. Короче, вот это Сан-Марино. Сейчас давайте поговорим, что хотел написать Габбасов. Когда нам говорят, что Башкортостан не выживет, опять эта тема поднялась, как им надали, не выживет как независимое государство, потому что мы маленькая республика, что мы окружены со всех сторон России. В том случае посмотреть на маленькое независимое государство Сан-Марино, которое со всех сторон окружено и территорией Италии, ну, примерно я только думал Италия. Братан, тебе пишут, не матерись, на самом деле. не Площадь, надо материться. площадь и территория государства составляет всего 60-57 километров, 60,57 квадратных километров. Страна располагается на юго-западном склоне трехглавого горного массива Монте-Титано, 738 метров над уровнем моря, возвышена над холмистой равниной перед предгорьем Апеннин. Окей, ладно, фиг с ним, короче, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В итоге выездной туризм играет существенную роль в экономике страны. Каждый год страну посещает около миллиона туристов. Сельскохозяйство Сан-Марино, бывшее долгое время основной отрасль экономики Сан-Марино. Окей, ладно, идем дальше. И так. ВВП за 2024-2025 год за душу населения составляет 55-60 тысяч долларов США. Инфляция составляет умеренные 2,6%. Для сравнения, в Республике Башкортостан ВРП на душу, может это было ВВП, может на душу населения составляет 9 тысяч долларов США на душу населения. Башкортостан может и будет независимым государством. Кто-то там смеется. Сан-Марино окружено враждебным государством. Вопрос задает кто-то. Клаус Санта. Отсюда мы, как обычно, я уже устал это, Габбасову отвечать. Габбасов должен одну вещь понять. Смотри, что пишет наш творец, братан. Уже давно доказано, что ЦРУ все этим людям, короче, платят туда-сюда и мозги делают людям чего-то. Ну вот я тоже его прошелся по глазам. Это типа наш Это адрес интересно. написал, наш адрес он написал, Да? понимаешь? Типа нам что-то с ЦРУ, и мы кому-то мозги делаем. Ну, ЦРУ, блядь, в жопу. Я вот это я не понял, в чей адрес это был написано, но у нас точно ЦРУ, МРУ нет у нас тут. Мы, притом, не в Америке. Это в 90 было такое, бля. Сейчас Не знаю, там вон в ЦРУ стреляют на людей, блин. Нафиг нам нужно. Куда-то. Да, и вот, короче, габбасовскую тему опять затронули, у него шиза порой иногда делать нечего, начинает говорить. Башкортостан, вот человек из Кавказа сидит, Кавказ возьмет столько территории, столько, чтобы Москва была максимально зажата в своей, как сказать, блядь, маленькую московскую болото, не больше. Москва не больше будет выступать, как говорится, с территории больше нашей, так сказать. Поэтому Башкортостан, Татарстан будет отдельным, как сказать, территорией, отдельным. Там у нас не будет никого, блин. И это я уже устал во всех эфирах же почти, я это всегда вспоминаю и говорю. Может, иногда забываю сказать. Вот опять этот вопрос возник. Откуда откапывают, блин? И не нужно нам, блин, сравнивать Италию с Сан-Мариной. Понимаете, Сан-Марино, Италия, блин. Италия сам сапог маленький. И тут еще Сан-Марино и так далее. Да, и тут далеко не будем бегать. Вот возле меня, как говорится, Люксембург. Тоже живут же нормально. Нормально живут, то же самое, блин. ВВП, СССР, СССР, блин. Не в этом дело. Дело в наших землях. Чем больше у нас будет земли, тем больше у нас будет власти. Вот и все. Здесь суть такая. Захватить и властвовать. Вот наша задача забрать все земли, которые нам принадлежали, не принадлежали нахрен. Все содрать, блядь. Подожди. Чтобы возле нас не было узкожопых. Человек под ником нет, а я семья. Где вы сейчас, говорит, в жопе, бля, у твоей мамы, бля. Там мы находимся, если тебе интересно. Прикинь, бля, типа, где вы, там, туда-сюда.
Мы вооружены, вы не забывайте, мы готовы. Не, меня удивляет, где вы, зачем писать в эфире, блядь? У меня же канал открыт, блядь. типа, Ну, короче. все, можно зайти посмотреть, где я нахожусь, блядь. Странные такие вопросы, блядь. Где вы, блядь? Если придут, братан, второе очко появится, бля, в жопе, короче, от пули. Это как минимум. Я имею в виду, которые Так. эти Вы- пропутинские шлюшки. Бля. Василий Ключевский. Что он сказал? Российское государство ведет себя как цыганское племя, которому легче переехать на новую территорию, чем привести в порядок свою. Вот то же самое. То же самое. Вот какой-то Василий, 1841 и 1911. Ну, получается, что ему, блядь? Группа 60 и 70 лет человек был. Охренеть, 70 лет прожил. Ну вот перед восстанием, блядь, Ленина Это сдох. базовый минимум, бля, если даже базовый минимум. Базовый минимум, блядь. Так, в России начали делать патриотические кухни в цветах российского флага. Вот это уже дожили. У нас у заказчиков свой стиль, но Это тюрьма. Охренеть. Каким вот этот планируем сюда синий цвет, это на тюремный стене, цвет. под потолком Армия и тюрьма. русский узор пустить в трафаретной технике в красных цветах. Посмотрим, что получится. Это больная, блядь. Работа объект. У нас у заказчиков свой стиль, нам похер на тренды, мы патриоты. Русские Да, флаг, да? прикинь, уеб. Надо, просто, это блядь. нам, чтобы пописать туда надо. Пиздец, блядь, нахуй. Это Сделали уебанство, бы там блядь. вот это, как его... Нет, вот этот канал, синий чтоб цвет меня пописать. вообще тошнило, блядь. Как я синий цвет вижу, я вижу... Зубная паста, бля. Не зубная паста, да. Я вижу, блядь, туалеты, нахуй, тюрем, туалеты больницы, туалеты школ, туалеты, блядь, Это же армии. Власова, да? Все. Флаг Власова, который Не воевал знаю, всю конечно, жизнь ну, против этот Кавказа. точно хуев, блядь, пидорас. Триколор, Кто блядь. дверь открыл, да? Сейчас я закрою. А, Триколор конченый. Ну, короче, вот такая хрень, блядь. Это как я понял, блядь. Вот тебе и на, блядь. Дожили, блядь. Чукотка, блядь. Кто тут? Ну, блядь, Чукотка, блядь. В Чукотке, блядь, рожа Ленина, блядь. Шу Ленинга покой был мадайнда, блядь, нахрен. Где только не увидишь этого, блядь, вот эту рожу, я не знаю, блядь. Везде, блядь. После нас люди, наверное, которые останутся, когда мы вот через 100-200 лет, блядь, начнут раскопки делать после нас, они там только Ленина, наверное, будут находить, блядь. Везде закопаны Ленины будут, блядь, нахрен. Вот я тут думаю, блядь, потому что кто их, блядь, рушить будет, блядь, целый такой бетонированный дичь какую-то, блядь. И вот оно где-нибудь останется, упадет, и все, завалит их песком, миском, и потом начнут копать, блядь, кто такой Ленин? Там Ленин, там Ленин, там Ленин. Они охереют, блядь, везде Ленин, сука, что за дичь, подумают, блядь. Бог, что ли, их не, блядь, они подумают. Дебилизм. Так, так, эти две рожи. Путин перед выбором. Зеля заявил, что Путин стоит перед выбором. Пауза в войне или масштабная мобилизация, которая сделает конфликт необратимым. Экономический дефицит и потери в армии усиливаются. Ну, на днях слышал я об этом, говорил или я эфир не вел еще. Как раз таки же я об этом на днях, блядь, от какого-то чувака слышал. Ну, так сказать, правильно-неправильно. Подобие Липсиса какой-то чувак рассказывал. Он же что сказал? Мобилизация будет, он сказал. Мобилизация будет. И Путин вроде бы этот говорил. Не соврать. Какой-то такой с Украины выходит чувак. Худенький такой, еврей тоже. Забыл его, короче. Вот он вроде говорил. Короче, до 27 или 28 года точно будет. Примерно. И поэтому к весне, к лету точнее, им нужна будет мобилизация. Потому что обширная атака
и так далее, как, ну, по их словам, если этот хрень сейчас не остановят, то летом будет мощное наступление. Вот и думает после этого. Поэтому как бы здесь дилемма путинасоса идти или соглашаться униженно, так сказать, трампинским, так сказать, указанием. Или опустится он, будет опущенным, или все-таки будет быковать дальше. Вот как те узбеки быковали на меня вчера. Вот типа того. Они или будут быковать, или будут они опущенными. Вот как-то так, блин. Идем дальше. Так. Ну, тоже прикольная тема, но что это такое, непонятно. Ну, вот так покажу уж. Это вот здание. Какие-то или фонтаны. В китайском городе Чэньду выросли 40-метровые фонтаны, похожие на большой бамбук. Они работают круглосуточно, а ночью у них загорается подсветка, и они становятся похожи на гигантские шлейфы от взлетающих космических кораблей. Ни хрена себе, смотрите. 40-метровые фонтаны. Вот так посмотрел, еще же я видосик один загружал. Смотрели, наверное, как в Китае, получается, да, машина стоит, в Китае машина стоит, там, говорил или сегодня или нет, 1 миллион, а здесь по 5 миллионов продают. Я говорил вроде сегодня на эфире. Вот прикиньте, да, как имеют, как говорится, узкожопых китайцы. Да, нет, не китайцы, мне кажется, имеют, а узкожопых своих имеют. Может, у Китая они дешево покупают. Мы же не знаем, почему они покупают в Китае. А тут эти узкожопые продают им по 5 лямов. Какие-то чанганы, манганы, вот эти. Так, уфимских неонацистов крышует ФСБ. Об этом рассказал бывший шеф-редактор радиостанции «Эхо Уфа» Максим Курников. Банду русских неонацистов под названием «Белая река» задержали в тот момент, когда они готовились к нападениям и тренировались создавать самодельные взрывные устройства. Экстремистов было несколько десятков, но они ни одного из них не осудили и отпустили без обвинений. Сабуров. Новая колонизация. Переговоров в Абу-Даби. Короче говоря, откуда он это вытащил? Смотреть с 24 смотреть с 24 минуты, 24:15, понятно. Батыр Талпар где-то откопал какое-то видео, и там, получается, там говорится об этом. Ну, ясное дело, короче. Ну, вот видите как. Получается, узкие нацисты по Уфе, получается, могут разгуливать и их отпускать, а Алсынова и всякие вот это Куштар Байрам, так сказать, присела на 4-8 лет. Как-то так вот. Ну вот, опять этот вот это комментарий, опять написали. Хаумагыз бүгін Белареттан қайташлы манышты егеті һәм хөйләшеп тұрдық. Кисә төннән манышталы газель менән ят кешеләр йөргән 2 ир егете алып киткәннәр. Бүген улар Луганский звонить иткәннәр. Ят кешеләрдә кирәкмәгәс көннән капка ишекләре бикле булган. Әгәр куркагыз, миңа шалтыратыгыз любой вакыт или алмаха администрациягә шалтыратыгыз. Бу кешеләр, скорее всего, шулай акса эшләр ССВГ ебәреп хак булыгыз. Короче, тут стерта половина вещей, там номера были, наверное, или что, короче, ну, комментарий от кого-то пришло, или СМС от кого-то пришло. Короче говоря, Башкортостанда, я в тот день тоже читал на эфире, помните? И сейчас одно и то же.
получается, в Башкортостане начали упаковывать жестко. Прикинь, в Башкортостане начали упаковывать жестко в «Газели» и везти в Луганск Да на я войну. видел, бля, это просто капец, что Про- творится, бля. Нет, раньше упаковывали в Украине так сказать, на Украине упаковывают самих украинцев, а теперь в Башкортостане упаковывают, Я знаю, понимаешь? это- А у вас же упаковывали, кстати, блин, До сих что пор мне говорить. актуально, бля. В Дагестане, Это Чечне же актуально. упаковывали жестко. В 22-м году упаковывали, какие войны были же, если помните. Вот это теперь в Башкортостане началось. Круто же, да? Тебе взламываются домой, тебе наводку, получается, дает сельсовет, председатель колхоза или сельсовет, ну, сельсовет, сейчас колхоза нету. Сельсовет тебе дает наводку, вот там, вот эти егетляр, и все, упакуйте их. И все, тебе, все, ты идешь домой, точнее, ты дома, блядь, тебя из дома могут выкурить и, получается, забрать, блядь. И ты просыпаешься в Луганске, блядь. Заебись, да? Дожили. Ну вот это ваше молчание, и дальше и будет, так и будет, блядь. Молчание, блядь. Вы же не откликаетесь нашим призывам. Вы не хотите объединяться с нами. Может, что-то придумали, вы понимаете? Чем больше нас будет, тем больше голов, так сказать, и эти головы будут размышлять и думать, что можно предпринять, чтобы уничтожить Москву. А так получается один, и там или Габасов, еще Айсен, мы только за вас думаем, блядь, что делать. А если мы вместе думать начнем? Я же вам не говорю, что мы над вами хотим командовать. Вместе будем этим парадом командовать, чтобы главное Москву уничтожить. Нам же что нужно, блядь? Одна цель, блядь. Избавиться от Москвы. Ученые нашли надежный способ мгновенно бросить пить и курить. Это черепно-мозговая травма. Проверили, схема рабочая. Вот вам, как говорится, стаферлах тема. Так. Это рэпчик, братан. Ну вот еще. Это рэпчик. Новая узбекская шутка. Ивану войну и могилу, Равшану его жену и квартиру. А что, нормальная тема? Так что вот так вот. Чего? Езжайте. Бать. Ну это такая подъебка, блядь, пошла уже. Ну это, конечно, может, тут фейк, узбек, не блядь. узбек, непонятно. Это Но фейк. это, ну, само собой, это фотка как-то взяли и Это придумали, фотошоп, бля, 100%. как бы, придумали такую тему. Прикинь, после Александра никто не написал, что за хрень. What the fuck is going on? Да потому что уже, блядь, там утро или ночь, хз, блядь, там. 4 часа, да. Бастрыкин взял на контроль нападение в общежитии Уфы. Ой, блядь, ну все, теперь с нацизмом в России будет покончено. Угу. Блядь, уебище вот это. Бастрыкинское, блядь. Ну, галимый еврей же, блядь. Так. Так, глава МИД Румынии после обретения независимости от Совка Румыния кардинально преобразилась. С тех пор ее ВВП увеличилось в 10 раз. Нормальная жизнь любой из стран начинается только после выхода из совковой тюрьмы народов. Вот это. I think we can share a bit as Romania some of the things that we learned from our own history. We have been Хотел звук закрыть. for a long time in an age of uncertainty, I would say. And we've managed to have what Что I он consider говорит? to be an Можешь перевести, что она extraordinary говорит? transformation. Правильно, чтобы перевести. When we started being a democracy after the revolution, we had 10% of the average income of У the нас European Union. 30%. Now we're at 80%. We have increased our GDP 10 times in this decade. Она не хуёво разговаривает на английском, я тебе так скажу. Да? Конечно. У меня английский хватит. Ну-ка, еще раз. Share a bit as Romania some of the things that we learned from our own history. Некоторые вещи, которые мы have been учимся с For a истории, long time in an age of uncertainty, I would say. мы были And we've managed to долгое have время. what I consider to be an Что я extraordinary вижу, что я могу видеть в transformation within a этом, generation. в этом When we had, генерации, in the 90s, when we started being a в democracy 90-х, after когда the мы revolution, we had 10% стартовали of the average income of the European Union. Now we're европейской at вот 80%. We фигню, have increased our GDP 10 times in this у нас decade. 10 раз больше, короче, это было, Увеличилось. блядь, пиздит, короче. Мгм, да, вот как раз да. С тех пор ее ВВП увеличилось в 10 раз.
Это как у меня, блядь, ломаный. Ну, она Бля, лучше не меня. ломаная, она хреново просто разговаривала. Нет, у нее, у меня как ломаный. А, у нее, Мой, да, мой. ломаная, да. Нахуй я вот там вообще посадить, позорище. Ты же Ну, знаешь, что у меня английский, блядь, в Румынии. без зубов, Э, Вот вы поняли, получается, как пидорасия приходит, там бля. нету ничего, блядь. Слюни по реке, короче, я называю это, блядь, такой английский. И поэтому мы должны понимать одну вещь, что если Башкортостан, там вот как представитель Чечни, Ичкерия, все мы освободимся, получается, Ичкерия, да, и мы, я считаю, что мы, ну, так сказать, заживем. У нас не будет вот этих, так сказать, отстегиваний на Москве и так далее. Вот я считаю так, блин, поэтому вот эта Румыния, то, что так говорит, конечно, блядь, даже вон та, которую Габасов сейчас показывал, какой-то остров маленький, итальянский, само собой, блядь, Муссолини уже нету, немцев нету, точнее, фашисты и Муссолини нету уже там. Ну, конечно, они живут нормально. Один только остался наш Муссолини, блядь, Путинососовский. Рабзия, ебаная. Иркутский государственный закрыт, Иркутский госуниверситет закрыт, направление бурятский язык и литература к столетию его существования. Ежегодно на направлении было 3 бюджетных или 10 платных мест, однако в учебном плане на 26-27 года они отсутствуют, пишет Бурятский и Иркутск. На новость, которую обратили внимание люди Байкала. Напомню, в 26 году в России официально объявлен годом единства ее народов. Ну, блядь, как обычно, блядь. И Путин всегда объявляет какой-то, блядь, что ему выгодно, блядь. Год семьи, год единства, блядь, на год того, год быка, год коровы, блядь. Сука. Он же надеется, что дебилизм, блядь. жить 100 лет, блядь. Да? Во-во-во, блядь, нахуй. Сейчас вот пригнал индусов, блядь, там у них на следующий год будет год коровы, блядь, нахуй. Черт ебаный, блядь. Год дичи, нахуй, какой-то еще, блядь. Путь ебаный. Так, вот Немцов значение фразы «Россия встает с колен», 2008 год. Ну, давайте Немцова послушаем, кстати. Вы знаете, одна из самых популярных фраз, которую 1000 раз повторяют Путин и Медведев, и которая, кстати, заимствована, по-моему, из времен Третьего Рейха. Это фраза, что Россия встает с колен. Я вот все время думаю, мне вот казалось, что Россия встает с колен, это значит, что в России нет бедных, в России хорошее здравоохранение, в России, наконец, начинают строить дороги. Мне казалось, что Россия встает с колен, это значит, что у нас там ниже коррупция, что у нас нет дедовщины в армии, что у нас армия профессиональная, да, что у нас начинают не бояться, а уважать в мире. Мне казалось, вот это Россия встает с колен. А для Путина Россия встает с колен. Это значит, что Россия оккупирует соседние территории. Вот эта традиция, что вставание с колен, это надо кого-то убивать обязательно. Убивать и захватывать территорию. Вот это катастрофа, да? И это, к сожалению, реалии 21 века. Это же происходит сейчас. Нет, меня убивают. Это же 2008 год, говорит, блядь. Откуда он знал, что будет захват, блядь? Вы понимаете, вот внутри человек, кто крутился, вот Жириновский, блядь, все вот, кто они мутили внутри что-то, они все знали. Там человек писал неправду туда-сюда, ты его что, убрал? Не убрал, кто-то сами удаляются Писал, они. убрал. Нет, они сами удаляются, я же ничего не нажимаю. Сами куда-то деваются. Эх, вы боятся. ФСБ, короче, заскочит, проверит. Наверное, блядь, не знаю, как они удаляют сами себя, блядь. Я лучше в ахуе. Может, есть возможность там удалять. Я же Он никогда не писал в эфире неправда, никому. бла-бла-бла, что-то, не знаю. Короче. Мне как, когда выходят, они, наверное, удаляют себя. Че? Когда они выходят, удаляют, наверное, себя. Да, кстати. Следы заметают. Я знаю, братан, если телефон проверят, то, бля, жопу порвут на немецкий крест, бля. А этого не хотят. Черти, бля. Эх вы, бля, будете всю жизнь жить, бля, в рабстве. Вот опять история. В 1935 году 6-месячная Хесси Тафт была выбрана идеальным арийским ребенком нацистским журналом Sonny Ins Haus. Все бы ничего, вот только она была еврейкой. Это пиздец. 6-месячная. Кино, блядь.
Галаев пишет, что такой злой. Я не злой, я просто констатирую факты. Так, идем. Я Комментарий. спокоен, как рыба в воде. Шанью. Документы по 4 тюркским федеральным округам в РФ и по уйгурам и саларам в Китае переданы в Башкортостан. Теперь 4 тюркских федеральных округа и уйгурами и саларами подчинены Башкортостану. В целом Башкортостан собирает документы по 73 тюркским республикам. Ой. Нихуя не понял. Вернер Гольдберг, военнослужащий вермахта, наполовину еврейского происхождения, послуживший фотомоделью для плакатов нацистской пропаганде, как идеальный германский солдат. Пиздец. Понимаете, вот какие движухи были. Получается, сейчас мы даже узнаем, сейчас, получается, столько дерьма выходит после Эпштейна, блядь. И тут выходило. Получается, Гитлер не мочил, получается, всех, блядь, евреев сам в одиночку. И евреи, получается, работали на него, прикинь, и мочили евреев, блядь. И после этого что можно сказать? Получается, мы точно Жаль, что это... мочили. Да, и сейчас мы поняли, что, получается, эти евреи, путиносовская сторона, блядь, зелье сторона, блядь, мочат друг друга, блядь. Опять та же хуйня, блядь. Получается, нахуй, война и миров, блядь. Получается, какая-то часть евреев хочет уничтожить другую часть евреев. Вот этого я нихуя не могу понять, блядь. В чем здесь, блядь, подвох, блядь? Пока еще не ясно. Но есть воспоминания Кашапова. Кашапов сказал, что голодные ошлар бар и тухлар бар. Голодные пришли, говорит, и они хотят снести власть. Вот голодные евреи хотят забрать этих сытых евреев и забрать, так сказать, блядь, богатых евреев, короче, убрать, голодные пришли и забрать власть. Получается, у них даже нету, так сказать, блядь, к своей нации, получается, этого, блядь, так сказать, защиты своей нации. У них тоже, значит, есть такая херня, что, блядь, ты еврей, ты не еврей, нам похуй, короче. Я буду выше. Я буду выше. Я буду выше, и все. Вот как-то так получается, блядь. Получается, Виктор вот здесь пишет, а вы откуда? Мы из Уфы. Мы из Нижнего Тагила. Улица Александрова, 25Б. Приезжайте. Так, ладно. А нет, 24Б, я извиняюсь. Так, все, я тут добежал до конца, все прочитал. Все, нового нету. Теперь давайте посмотрим мою группу, что я накидал себе. Знаешь, это, когда они спрашивают, откуда вы, где вы живете, это как будто, знаешь, как тебе сказать, типа напугать хотят, да, нас? Где, блядь, сидят там, короче. Как можно такой вопрос? Диванные, комнатные, Вообще кино. Короче, так, вот здесь мне накидали. Почитаем. В Дагестане годами воровали деньги через нацпроект «Демография». Только по официальным данным украдено 275 миллионов рублей. По данным МВД, схему обналичивания материнского капитала выявили только сейчас, после долгих лет успешной работы. Руководитель кредитного потребительского кооператива оформлял фиктивные договора покупки жилья, а выплаты уходили мошенникам. Ущерб государству по оценке ведомства превысил 275 миллионов рублей. В итоге, как в том анекдоте, когда террористы посыпали деньги ядом и отправили в детский дом в качестве пожертвования. На следующий день в новостях сообщили, что в результате отравления умерло 11 ментов, 30 чиновников, но из детей никто не пострадал. Это уж понятно, блин. В Дагестане было ограбление и так далее, легко. И там в Дагестане сейчас же не дагестанец. Не надо, так сказать, по идее, по такой теме, по такой схеме сваливать на дагестанцев. Причем тут дагестанцы и там, так сказать,
президент, так сказать, блин, голова, блядь, этот черт узкожопый сидит, а может он еврей, блядь, даже не знаем. Как главу звали, я забыл, Дагестана? Это черта усатого. Блин, он Старик, такой блядь. черт, что мне на него, короче, наплевать, и я Я вот интересовался. не помню, блядь. Какой-то черт, Блядь, как-то не его знаю. звали, блядь, этого ублюдка. Короче, ебень. ну да, он же не дагестанец, блядь. Из 36 наций Дагестана не выбрали дагестанца. Почему? Потому что до этого был дагестанец, он наворовался, и его убрали и поставили узкожопого. Типа, пусть дагестанец не ворует, а узкожопый пусть ворует, блядь. Охуели. Гилаев пишет, короче, Немцов вначале поддерживал Путина. Немцов вначале поддерживал. Путла, да. Ну, Да. так и было. Да. И самое интересное ведь, 2015 год, я сегодня я чуть-чуть прослушал то, что я говорил в первом эфире сегодня, там, я ошибся там, я не с 2010 года, я вот это признаю свой ошибся, я с 2015 года здесь, кстати, как раз таки в 2015 году, когда я приехал в Норвегию, тогда убили Немцова. Мы там охренели. Февраль где-то было или март, его на мосту замочили. Гилаев, у тебя такие... было... Откуда, извиняюсь, перевел, откуда у тебя такая информация? Это же ценная информация. Я не знал этого, если честно. Нет, я как бы не предполагал даже этого. Я не знал даже. Но Нет, в начале, может, он так и было. В начале, когда он только вставал, Они с ним, когда работали, да. движухи было, а Когда потом работали резко он вместе. поменял какую-то свою риторику, блин, Немцов, и захотел, так сказать, сам стать президентом. Вот что-то такое было. Ну, как эти, поссорились две овечки, блядь, и блядь, хотят отжать, блядь. Ну, как и Ходорковский, блядь. И тут самое убило меня, что вот я приперся в Норвегию, и в тот момент, блядь, шлепнули Немцова, блядь. Удивительно, блядь. Шел какой-то тёлкой, да, мол, как помните, со своей тёлкой какой-то шел, и все, и грохнули. И самое главное, опять-таки-то подвели итоги, кому его грохнули? Чеченцам. Да. Подвели к чеченцам. А почему? Показывали даже Да, фотографии. почему? Потому что очернить опять Чечню. Я это только так понял. Опять, чтобы был бунт в Чечне. Вот я так это предположил. Вот к этому моменту, кстати, 11 лет уже, как его чпокнули, в 2015 году его чпокнули. Вот для меня это, ну как сказать, Его в то время... отравили, говорят. Нет, не отравили же. Отрава. 100% отрава. Нет, там стреляли в него. Да, ну. Да, отравили, ты путаешь. Отравили потом в 2018-м этих Вначале Скрипалей отравили, блин, в 2018-м, а в 15-м его просто с пистолета заебенили. Несколько раз стреляли, и потом... А тёлка убежала. Понимаешь? Это же так было. Так, тут еще кое-что закинули, что тут? Тут один писал, короче, Русь, вы там убежали в Германию, то есть в Европу. Лучше, бля, убежать, блядь, да, чем быть рабом, вот так я вам скажу. Если он сидит, короче, в чате, бля, мы не убежали, короче, мы вернемся, иншаллах. По-любому вернемся. Будем живы. Угу. Так, не русский пишет, мне просто позакидывали кое-какие инфу сегодня. Политковская, это Галаевский, посмотри, что пишет. Политковская радовалась гибели Басаева, поздравляя, что там, фотошников. Поздравляла фотошников с успешной операцией. Это было, что ли, там? Ну, это мы не не можем было сказать. другого шанса, я думаю, потому что... Нет, мы не можем это так предъявлять. Почему? Потому что Руслан Кутаев и Айсины все, когда они что-то говорить начинают, они, кстати, даже Закаев даже, он говорит, что Политковская была убита вот этими ФСБшниками. Я знаю. Поэтому мы не можем сказать, официально. что у Политковской радовалась гибели Басаева. Мы не можем это... Я не могу лично за это ответить что-то.
Это Если может вы знаете, показуха может... какая-то была, да? Да, я не могу. Почему? Не может быть Потому такого, что я Закаев не бы верю. сказал бы, блин, об этом Басаева. Я не верю. Да, я поэтому что-то тоже, что-то Гилаев, этому это у тему, тебя что-то не вообще то. какая-то, не знаю, левая информация, я тебе так скажу, тухла. Так, давайте вот не русский пишет, ну это как бы наш чувак, вроде бы. Потери РФ и Украины приближаются к 2 миллионам за 4 года войны убиты. Ранены или числятся пропавшим без вести 1,8 миллиона человек, из них 1,2 миллиона со стороны России и 600 тысяч со стороны Украины. Ну, это мы уже поняли, мы уже 1000 раз это сообщали. Это сообщает Вашингтонский центр стратегических и международных исследований. Эксперты считают, что российская армия потеряла убитыми с начала войны до 315 тысяч человек. Летальные потери ВС Украины по оценке центра составляют 140 тысяч человек. Но я в тот раз я вам говорил, я этому не верю, что летальные у украинцев меньше. А это от какого канала ты, ну, имеется в виду? Это не русский, это то ли один татарин, то ли Тогда правда. Тогда Да, это правда. нет, но он взял его с другого канала, вытащил с общедоступного, понимаешь, это же как бы, видишь, и поэтому я считаю, в тот Не раз люблю я информацию, которая стоит под вопросом. Вот, я тоже, поэтому я и добавляю, что я не верю, что в Украине меньше умерли людей, понимаешь, меньше людей умерло, не может. Русские потеряли 1 250 000 убитых за все время. Нет, вот здесь 1 800 000 уже говорят, понимаешь? Тут кому верить не знаешь. Но скоро Украина также потеряла. Я считаю, Украина потеряла также. Почему? Потому что... Украина мирные люди потеряли. Может 50-100 меньше, допустим, мирные но люди. лям на лям потеряла. Потому что она не может быть меньше. Потому что, как вам сказать, серой земли, ну как это, правильно скажу, давайте, как Майкл говорит, серой зоны в Украине больше, чем в России. В России нет серой зоны. В России вы ничего не убивали, поймите эту вещь. В России вы убивали всего лишь солдат. Вы убивали только солдат. Убивали только солдат. Убивали только солдат. И исходя от этого, в Украине еще умирает, до сих пор умирают обычные даже люди. Поэтому, исходя от этого, я не могу сказать, что согласен, что столько людей, и тут меньше, тут больше. Ну, не может быть, блядь, нахрен. Я не верю этой херне. Никак не верю. Это как бы, об этом даже я не знаю. Как-то вот так. Недостоверно это, блядь. Мы узнаем это только, когда все это закончится. Когда Украина не побоится открыть свои архивы. Ну, так сказать, не боятся, сейчас они скрывают. Почему? Потому что, напугать, точнее, испугается украинский народ, что столько дохуя потеряли. Поэтому они будут скрывать, пока Зеля не сгинет, блядь, и все. Поэтому они не могут открыть сейчас. Россия вначале тоже так хотела. Украинцы воюют охуенно. И Россия до сих пор же скрывает, это же Вашингтон Пост говорит, блядь. Очень охуенно воюют, красавчик. Да, у них спасение есть дроны, а у этих долбоебов... И пехота тоже хорошо справляется. Нет, а вот в России, наоборот, пехота дохнет, блядь. Дронов нету, понимаешь, блядь, мясорубка у нас не дроны идут, а наши, блядь, сука, люди. Это, братан, давай будем справедливыми, да? Это очень жаль, что гибнут люди. Пофигу, кто это, русские, украинцы. Люди гибнут, короче. Да, за Путина. Черта этого, блядь. Трона, блядь, знаешь, имперского, блядь. Да ну нафиг. Суммарная потеря обеих сторон, как прогнозируют колонисты, уже весной могут превысить 2 миллионную отметку. Вот поэтому я говорю, вот именно 2 миллиона. Поэтому 1 800 000 за Рашку я бы не сказал бы. Это дохуя. 1 800 000 за Рашку. Слушай, это знаешь... тут же, кстати, она говорит... Чем подтверждается мобилизация людей? Люди же гибнут, поэтому не хватает этого живой силы, понимаешь? Они как в мясорубке там погибают. Поэтому мобилизация.
Это и есть Ну, причина в Украине того, тоже что... упаковка идет жесткая же. Ты видишь же, блин, Да, границы закрыты. Я считаю, Ну, я что и так там, сижу, блин. Украина там продвигается хватает. больше. Имеется в виду по силе, по Дроны, ну, дрон- может, как-то, я не да. знаю, ну, людское тоже, мне кажется, Все не хватает, помогают, блядь. сколько там, 45 стран, да, походу не помогает, прикинь. Ну, помогает. А мы, чеченцы, Ну, первую они- войну выиграли с автоматами, с РПГ, короче. Весь народ встал и поставил раком, короче, российского, бля, орла, бля. Вот сейчас, вот видите, вот слышали сами, да, вот нам то же самое надо встать, блядь, понимаете? Сейчас наше время проснуться, чтобы, блядь, поставить раком Москву, блядь. Вот нам надо вот так встать. Почему Капитализировал нам не Рашка, взять блядь. этот пример Чечни? Почему нам нельзя взять, точнее, не Чечни, Ичкерии, которая она действовала, блядь, И раком поставила. конкретно, блядь. Понимаете, почему мы вот это не можем, блядь? Это была славная охота, я тебе так скажу, Рус. Да, скопировать вот эту систему, почему мы не можем вернуть Это это, была а? славная охота. А я знаю почему, знаете почему? Потому что к ним пришли убийцы, в дом пришли к ним, блядь. А Башкортостан, в Татарстан еще никто не вломился. Вот мне кажется, время вам придет, вломиться должны узкожопые, в дома вламливаться должны. Вот только тогда, наверное, вы проснетесь. Когда вас будут всех нахуй как свиней резать, узкожопые, вот только тогда вы проснетесь, я думаю. А до этого вы не можете проснуться, блядь. Вот поэтому, получается, когда беда приходит в твой дом, только тогда ты можешь что-то делать, блядь. А до этого заранее ты не можешь очистить. Вот логика тупая у людей, блядь. А если так сказать, могу пример привести какой-то идиотский. Дашнаки, вот эти армяне дашнаки, убивали Каканское ханство, моих узбеков в прошлом. Но получается, блядь, они же пришли, они же всех, грубо говоря, положили там. И не было там, блядь, препятствий. Потому что это было внезапное, как говорится, вторжение. Не было ответки. Оно и так может сыграть, понимаешь? Вот в чем прикол, блин. А у Чечни была ответка. Поэтому и они победили Первую войну. Поэтому я не знаю, блин, Если как это, бы блядь. Вторую войну, да, мы не проиграли, ну и не выиграли. А если у нас предателей не было, мы выиграли бы вторую тоже. Вот. Вот все зависит еще от предателей. Так, стоп, кто-то пишет, там, Татьяна, походу, пишет, да? Татьяночка. Международному суду готовятся и подаются иски. Это требует времени, чтобы правильно зарегулировать преступление путинского режима. Но я вам скажу, вот этот, не знаю, от какого имени вы пишете, Яцук, наверное, украинка пишет. Со стороны Витаю Украины вас, вы можете Татьяна, это сделать. витаю. Со стороны Украины вы можете это сделать. Но со стороны России у нас ничего не работает. Мы же недавно насчет ПАСЕ изучали, так сказать, вопросы возникают. Вот сегодня тоже Айсен говорил про ПАСЕ. В ПАСЕ попал только один Кутаев. Вот один чеченец попал, Кутаев. А там 10 этих, блядь, акул. Ходорковские, блядь, всякие, вот это дичь, Фейгины, Мейгины, 10 ублюдков. И тут один Кутаев. В итоге ни Дагестана нету, ни татар нету, ни башкортов нету, ни бурят, ну там вроде буряты есть, еще все, вот где-то получается 10 на 5, всего 15. 10 на 5 получается, что? Узкожопые нахрен командуют даже здесь. Узкожопых 10, а подобие какой-то другой регион разделит 5. Как такая несправедливость? Татьяна, привет, это ичкерийца. В ПАСЕ получается. Какая дичь нахрен получается даже в ПАСЕ. Поэтому я с первый день же я этот эфир же провел насчет ПАСЕ. Говорил там тоже вроде, или как, я не помню. Добавлю вот насчет ПАСЕ. Почему мы должны ориентироваться на ПАСЕ? Зачем мы вообще нам... Okay. Зачем мы вообще нужны в этом ебучем ПАСЕ? Вот поэтому я считаю, если мы собрались бы вместе все, если мы достигли бы каких-то, каких-то, я не знаю, целей вот здесь, в Европе, нам ни ПАСЕ ничего не нужно.
Тем же Башкортам, Дагестан, Ичкерии, всем регионам нам ПАСЕ не нужно. Нам нужно просто свое какое-то объединение сделать, которое вы вроде бы объединяетесь, но у вас нету физических действий. Вы не хотите создать какие-то физические какие-то действия в этой всей сфере. У вас есть только, блядь, собрание, где вы не решаете конкретные вопросы. И порой я даже в своих эфирах, блядь, я вот даю расклад вам, блядь, давайте так сделаем, давайте так сделаем, давайте так. Поэтому это первое, то, что я всегда повторяюсь и озвучиваю, сбросьте оковы своих, так сказать, головы, я не знаю, мозга, блядь, что у нас нет хозяев. У нас нет хозяев. Понимаете, блин, Украина под себя, ну, у нее выхода не было, блядь. Резкое нападение, блядь. У нас же не резкое нападение, у нас нет нападения. И мы можем размышлять и думать. У них не было вариантов. И они примкнули к Европе и Америке. Выхода нет. Так сказать, дядюшка Сэм, блядь, помогает. И поэтому они слушаться будут дядюшка Сэма. А у нас нету дядюшки Сэма. У нас нет никого, блядь. Понимаете, поэтому, как говорится, отбросив вот этих мыслей, что у нас есть где-то голова, нахуй, сбросьте это. Ни у чеченцев, ни у дагестанцев, ни у нас, ни у кого нет хозяев. Если мы найдем, как говорится, в себе силу создать вот эту, так сказать, хозяйственность, не быть, так сказать, хозяевами всего, а быть просто хозяйственными, так сказать, блядь, нахуй, во всем, блядь, то мы решим эту проблему. Мы должны решить эту проблему, а не искать кого-то, кто за нас это решит, блин. Никто нам не поможет и не решит, блин. Вот это нужно просыпаться, вот от этого нужно нам откинуться. Вот если мы поймем, что мы только одни, нам никто не поможет, ни Европа, ни Америка, считайте, что их нету. А, подобно, блядь, нахуй, если как размышлять как Ашапов про Турцию, блядь, все, забудьте нахрен. Вообще это гнилой, блядь, поступок. И все. У нас нет никого. Всевышний только есть. Надейтесь на Аллаха. Просите у Аллаха, чтобы у вас было какое-то, я не знаю, блин, какое-то движение, чтобы Аллах Та'алям вам хотя бы какую-то искру дал, блин, чтобы уничтожить эту Москву, понимаете? Какой-то движняк, понимаете? И вот это нам нужно. А то, что мы творим в дальнейшем, что вот мы сейчас соберемся, размышляем, блядь, с Кашаповым, с Айселем, с Кутаевым, и каждый день бла-бла-бла-бла-бла. Нет. Нет движения. Они уже тоже сами по себе, я представляю их не... Вот я как себя чувствую в 3 года, я представляю, как они уже задолбались вам вдавливать, что нам нужна независимость. Я их представляю. Но они тоже не сдаются, видите, да? Они идут дальше. Срывает, наверное, у них тоже бошку. Блин, зачем я это затеял? Туда-сюда. И потом, наверное, опять садятся, успокаиваются и говорят, ну, идем дальше. Вот как-то так. Я так представляю. Вот себя я трактую таким образом. Порой иногда, блин, думаю, что я буду нести на эфире? Что я буду говорить, блин, людям? Что я принесу людям? Порой у меня такие мысли выходят в голове. Но все равно надо делать. Если ты уже, как говорится, встал на этот путь, мы идем дальше. Вот как-то таким образом у вас должно такое просыпание идти. Вот как-то так. И мы, какие, так сказать, истинные, так сказать, патриоты, мы должны понимать, что, видя Украину, до этого Грузию, потом, что еще мы увидели, там, допустим, освобождение в данный момент Сирии, уничтожение Палестины. Вот вам эти примеры. Примеров хватает, блядь. И самый ближний для нас это Украина. Вот самая ближняя Украина, Грузия, вот эти моменты для нас были близки. Где, как говорится, наши чертовые манкурты участвуют и участвовали, и в Грузии участвовали. Где только не участвовали. Кстати, мой товарищ, можно сказать, близкий, не близкий, земляк из Башкортостана, участвовал по каким-то фигнюшкам в грузинской войне тоже. Понимаете? Он поехал в армию и попал под раздачу, его забрали, потому что у него все подходило. Забрали в Грузию.
Говорит, блин, просыпаюсь в Грузии где-то. Ну, как где там, в Осетии, Грузии, на войне, короче. И вот он отслужил, блядь. И через какое-то время, вот пару год или назад, что ли, мы с ним общались, и он мне присылает, помните, я вам показывал еще видосики в других каких-то каналах, наверное, она уже удалилась, как он, блядь, мне отправил видосики, то, что он, блядь, пошел на боевые подготовки, блядь, на Украину. Вот и думайте после этого, блядь, нахуй. Вот мой товарищ. Ну, вот таких долбоебов хватает там, блядь, манкуртов, блядь. И вот он человек, не маленький, так сказать, блядь, по его движухам, блядь, он баллотируется в депутаты Башкортостана. И это манкуртское, блядь, нахуй, существо, блядь, нахуй, пошло еще, блядь, показать себя, это, как говорится, воевать, как говорится, так сказать, наверное, блядь, орденов понакопить себе на Украину. Понимаете? И меня это выбешивает, нахуй. Самое интересное, блядь, имя-то его, блядь, нахуй, в ушах аж, блядь, звенит, нахуй. Зовут Урал, блядь. Урал, блядь. Этот Урал, гребаный, блядь, нахуй, наверное, я думаю, на войне. Но еще, наверное, еще живой, не знаю. Вот такая хуйня. Поэтому мы должны понимать в том, что вот такие Уралы, блядь, вот такие Уралы, нахуй, у нас дохуя умерло уже, блядь. И это тоже, блин, как говорится, если он дальше до хрена там, так сказать, свою, так сказать, хитрость не проявит, блядь, он там не вернется он оттуда. Гилаев пишет, Кутаев там, по-моему, как представитель народов Кавказа. Так и есть. А именно Ичкерия. Да, Кутаев как бы вроде бы хороший человек, но его тоже порой иногда пытаются это делать, очернить, хотят его тоже. Ну, нихуя не получается. Такой он, короче, пытаются на него тоже нагнать что-то. Русские только умеют, короче, это делать, потому что ну, нет другого выхода. Гилаев, я тебе одно скажу. Кутаев всегда правду говорит. У него всегда достоверная информация. Это 100%. Сколько я смотрел его, братан, да? Mm-hmm. Это всегда правда. Нету там никакой лжи. Вот. Свободная Башкирия. Вот из НИСО, короче, отправлено. Что происходит? Давайте вот как раз про Чечню. Мероприятие было посвящено 25-й годовщине трагической гибели бойцов в 2000 году в Аргунском ущелье. Почтить память приехали ветераны, участники воздушно-десантных войск, а также представители Российского союза ветеранов Афганистана. В 2000-м тоже у вас война была? Возложили цветы и почтили память павших минутой молчания. Каждый год в этот день приезжают, и не только на юбилейные даты, каждый год сюда приезжают десантники, не только десантники, военные приезжают, гражданские лица. Это излюбленное место туристов сюда приезжает, потому что о героизме 6-й роты, ну, по крайней мере, слышно далеко даже за пределами нашей страны, не только в нашей. Да как они такое высказали, удивительно. Это где вы? В Чечне у вас. А ну-ка, поставь еще раз. Он что говорил вообще? Я только... Короче, давайте я буду читать, о чем говорится. Помимо постоянно рабочих встреч, российские военные деятели и ветераны регулярно приезжают на нашу землю для своего паломничества. К примеру, они посещают огромный памятник в виде креста, установленный в память уничтоженных оккупантов из 6-й парашютно-десантной роты. То есть они приезжают, чтобы вспомнить, как отважно убивали чеченцев, а такие манкурты, как Сайпуддин Гучигов, с улыбкой на лице благодарят их за подвиги и спасение. Ёпрст, блядь. Это же как у нас, блядь, в Башкортостане, блядь. И у нас то же самое же, блядь. Вот какое быдло население создали, блядь.
Я хуею, блядь. Я тут думаю, НИСО же это грузит, Они понимаешь? везде НИСО же не одну- пиздит. одну- НИСО... одну и ту же технику, короче, Да, используют. да. Заметил? Видите, вот сам меня бесит вот это, блин. Это видят, я же сегодня как раз первый эфир же делал, посвящал, так сказать, узбекам, блин. Вот это же вы видите, узбеки. Вы, Слярдам, вот от этого у вас нету такого состояния брать пример, что мы что проходим. Вы уже прошли это, блин. Вы прошли, все, избавились, все, отстаньте нахрен от Москвы. Почему вы опять эти грабли хотите, блядь, нацепить на себя, блядь? Вот этого я не могу понять, блядь. Из 3 моих наций, блядь, 2 из них сейчас в оккупации. Башкирты и татары. Тут вот Ичкерия сидит, оккупант, точнее, оккупации тоже, под оккупацией, блядь. Дагестан под оккупацией. Поосторожнее. И так далее, блядь. Да. Так. Ну, такое из названия странное имя. Годлав. Вот, и думайте после этого. Прочитал, тебе пишут. Вот и думайте после этого. И тут вот несут, видите как? Да, я тоже видео не понял, о чем видео, блин. Вот теперь я понял, о чем видео. Получается, сюда приперлись десантники узкожопые, чеченскую землю, на чеченскую землю приперлись, и получается, там ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Это что за нахрен, блин? Эти же люди убивали чеченцев. Это то же самое у нас в Башкортостане, в Татарстане приходят где-то там ВДВшники, МДВшники начинают там ля-ля-ля-ля, блядь, там танцевать по фонтанам, блядь, крутиться, вертеться. Он просит, короче, чтобы его второй аккаунт разбанили. Братан, я твой, короче, ник прочитать не могу, там вообще головолом какая-то. А вы можете разбанить мой второй аккаунт? Ты, походу, короче, спал и так, блин, создал этот ник, я не знаю, на клавиатуре, короче, Без головой. понятия. Нет, это тот брат, который, помнишь, там Да? смотрел, зачищал всех. Я не знаю, как его разблокировать. У меня же Пусть отправит блока... его, короче, как его называю, ну, ник. Ты можешь найти. Ну, вот же написал он, какой-то тракторист, какой-то триктар, видишь там? Трестиктор. Не, это 3 стар. Это Trust List. Блять, хуй. Чё за фистика? Без понятия, как его отблокировать можно. Может, вот здесь мне нажимать надо. Придумали, короче, люди. Вот автоматический перевод чата есть. Модерация сообщества, фильтр чата. Без понятия. А как его разблокировать? Это как его? Кто его заблокировал? Вот это удивительно. Ты можешь, нечаянно его заблокировал. Да невозможно, меня блоканули. Я сидел на эфире. Его тоже, не знаю, у меня на неделе блоканулся эфир. Точнее, YouTube. Вот тогда и все накрылось куда-то. Чат включен. Краткий пересказ чата есть. Режим участника. Все. Задержка нет. Слова из черного списка нет. Настрой сообщества по умолчанию. Слова из черного списка. Нету тут чисто. Ты заметил, что иногда бывает штука, ну, 1К смотрящих, а бывает 12-15. Прикинь? Да. Заметил? Да. Но я не знаю, по каким дням они смотрят, вот это удивительно для меня. Они по каким-то дням заходят в этот эфир. Ну, короче, мы поняли, это НИСО, короче, было. Так. Я тогда обиделся, не знал, говорит. Я тогда обиделся, не знал. Не обижайся, братуха. Нет, я же тебе говорил, заходите на мои другие каналы. Поэтому я и говорю, подпишитесь, потому что это тоже скоро забанят, этот мой чертовый канал. Он думает, когда у тебя канал заблокирован, да, Потом он они не могут же заходить, короче, потому что невозможно заходить в канал. Нет, вот он сейчас даже не может, оказывается, заходить. В этот момент я не знаю, что произошло. Я же говорю, вот неделю я сам не мог заходить. Я захожу туда, вы, говорит, забаненный. Говорит, идите нахрен. Вот так, я думаю, на месяц. Хорошо, на неделю хотя бы. Это который Магомед с Дагестана? Нет, Магомед был, он уже спать пошел. Это брат казах с Казахстана. О, красава, казахи, красава. Уважаю, люблю.
Ради Аллаха, вы красавчики. Самый любимый народ Чеченской Республики — это Казахстан. Ну, конечно, другие народы тоже не исключение, но мы в основном Казахстан. Короче, это свободная Башкирия, я как понял, про одних только этих мусульман пишет, короче. Давайте почитаем. Подожди. Я уже подписался на другие ваши каналы. Да, Рахмат. Все, тогда еще не потеряемся, крайняк, да? Ну, крайняк, если где-то я выползу, увидишь меня, туда подписывайся. Потому что нет гарантии этим каналам. Видишь, ТикТок блокирует за какое-то слово, блокирует, надоели уже. Короче, вот, Мансура Гнеева же посадили, это русский мусульманин, да, помнишь? Так, мусульманин сидит ни за что, независимая экспертиза. По доносу русской общины мусульманин Мансур Гнеев с 23 сентября за решеткой. Смелого блогера судят якобы за разжигание ненависти, хотя в своих видео он всегда подчеркивал, что любое насилие недопустимо. А его мама православная христианка, потому он и не может оскорблять христиан. Независимая экспертиза однозначно показала, Мансур Гнеев не виновен. Извиняться должен не он, а посадивший его ни за что. Стоит ли простому парню ждать правосудия, или система просто задавит еще одного неугодного? Гарантии нет. Вот, почитаем дело. Московский центр судебной экспертизы правосудия вместе с тем в материале не выявлено прямых речевых формул одобрения, оправдания, либо поддержки агрессивных или насильственных действий именно в отношении лиц или групп, выделяемых по признакам пола, расы, национальности, языка, происхождения, отношения к религии, либо принадлежности к какой-либо социальной группе. Резкая риторика автора относится к идеологическим обозначениям противника и сопровождается оговоркой о недопустимости противоправных действий и необходимости действовать в пределах правового поля. Я примерно помню его дело. Почему они удаляют свои сообщения? Я вообще в шоке. Я не знаю, как они удаляют. Я не знаю, как они удаляют, что они делают. Я вообще не могу управлять их. Бедняги. Я еле как один раз. Сообщения. Короче, Мансура Гнеева, когда-то он ляпнул, значит, что-то против узкожопых, тогда его стуканули и забрали. Вот примерно что-то я помню. Но это в сентябре было, прикиньте, в сентябре было давно, в сентябре, это удивительно, в сентябре, это я когда еще был, получается, я в то время был еще в Испании. Это просто ужас. Получается, вот так, в сентябре. 23 сентября. Казах, братуха, мы поняли. Это мой, что там, нормальный аккаунт имеется в виду. Ну ты открой еще, если не лень тебе, не трудно, штук 10 аккаунтов. Подпишись на меня, чтобы у меня открыл право доступа после 50 человек. Чтобы было. Нет, чтобы я мог эфиры вести. У меня есть каналы, в которых 30 человек только сидят, подписались 40. Вот так, надо 50 добить их и доказать, что там 50. И можно будет готовить эти каналы на всякий случай. А тот другой, типа политический. Что он имеет в виду? Другой типа политический. Понял. Да. Тогда ты свой не афишируй тогда, ты открой какие-нибудь 10 левых, вообще левых, там, Вася, Петя, напиши что-нибудь там. Или Русоруб, вообще по кайфу. Ник, Русоруб. У меня такой ник, я тебе скажу. Так, Башня пишет. Да, это конкретно мусульманская группа. Чего? Говорит, что идет спать. В Казахстане предупредили о рисках со стороны России и призвали готовиться к обороне. Ну-ка, послушаем. Ни одна страна, постсоветская, не может оказать армии России сейчас сопротивления никакого. Поэтому нужно всех этих иллюзий лишиться сразу, раз и навсегда, и думать о том, что Украина там 4 года сопротивляется, а мы там меньше Украины там в 3 раза, значит будем там 1,5 года сопротивляться. Ничего подобного. То есть каждому из нас нужно готовиться к партизанской войне. Каждому казаху нужно думать, каким образом ты будешь завтра, когда придет враг. Вот он придет, потому что он придет. Все, здесь мы его не сдержим, наша армия его не сдержит. Анна, сегодня вот вам в лицо теперь. Вот теперь давайте узбеки что-то мне протестуйте что-нибудь, скажите. Есть ли кто-нибудь в Узбекистане с такой головой, который сейчас говорит об этом, что может прийти к вам узкожопые?
Почему Казахстан об этом трезвонит во все, блядь, колокола, хуярит, а вам не доходит, блядь? Почему вы спите, блядь? Да боится народ. Я не знаю, блядь, почему это, блядь, происходит. Меня вот это выбешивает, блядь, почему еще раз повторюсь, блядь, одна моя нация, блядь, спит, блядь. А если они все восстали бы, да, они Да их вы, уничтожили бы. вообще, блядь, нахуй. 37 миллионов, блядь. Оттуда Охренеть. 1 миллион только пусть станет узбеков, вот этих молодняков. Да хотя бы 500 тысяч. Да, 500, да 100 даже, блядь, нахрен. Разъебут, блядь. До Москвы, блядь, вы порошок сотрете, блядь. Это 100%. В Казахстане предупредили о рисках со стороны России и призвали готовиться к обороне. Подполковник запаса, ранее служивший в главном штабе сил воздушной обороны Казахстана Даулет Джуманбеков, заявил о необходимости заранее готовиться к сопротивлению на случай возможной агрессии со стороны России. По его словам, угроза со стороны Москвы рано или поздно может стать реальностью. Поэтому обществу и государству следует уделять внимание вопросам обороны, готовиться к защите территории. Я в тот раз в других эфирах, это Башня пишет, Башня это как бы дагестанская башня, это, ну, это Чаринский, его канал вроде бы. Что я хочу сказать? В Казахстане, башкиртам и татарам, вот и чеченец вот сидит, и всем дагестанцам, всем я еще раз повторяюсь. Мы против Казахстана не имеем права идти под лозунгом узкожопых. Вот это вы, блядь, зарубите себе. Еще не хватало, блядь. Да, ну оно будет, понимаешь, манкурты будут, блядь. Вот Просто это вы должны говорю. зарубить в нос себе, блядь, засунуть, блядь. В этот момент, я не знаю, нахуй, вы должны перебежчиками, особенно башкиртам это относится, перебежчиками, нахуй, в Казахстан, встать в сторону Казахстана и наоборот идти уже, блядь, нахуй. Против, нахуй, блядь, узкожопых, которые, блядь, не дай Аллах, захотят ворваться в Казахстан, блядь. Вот эту систему Казахи, вы должны блин, драку вести. поставят, ты чё? Вы вот эту Это же, систему блядь, должны вести, понимаете? Сейчас, отважный- поэтому вы отважный должны уже народ. готовиться. Ну, понятно, но видишь ли, Москва же неизвестно, с какое оружие начнет, понимаешь? Это же тоже надо думать, блядь. Москва же, видите, как... да, будь здоров. Москва же, видите, неразборчивым оружием стреляет, блядь, по Украине. Вы думаете, что, по Казахстану она не может неразборчивым оружием чпокнуть, Они блядь? начнут с больших, короче, Да, баллистических ракет. Это как минимум. Притом Казахстан обширная, больше территории, чем Украина. Поэтому у них размер оружия может увеличиться на много раз, блядь. Вот это тоже есть. Но... Рус, у них такая техника есть, ну, тактика. Они начинают сначала, вот когда начинают войну, бомбить все ракеты, как в помнишь? Все, шумиху такую делают, все разъебывают, все, а короче, потом только заходят. все виды ракеты, там, все залповые, короче, не знаю, а потом, да, заходят, как ты говоришь. Ну, как бы такой... Это как напугать, короче. Напугать, ну да, дух сломать людей, и как бы все, чтобы там, ну, как бы... Всегда так было. Ну, не передох, наверное, в это время, никто не передохнет, но дать, получается, вот этот шумиху, так создать, да? Ну, видите, это же обсуждается. Я этого человека в прошлом году тоже слушал очень много. Вот он пишет, конкретно говорил. Он конкретно поэтому говорил нас всем. Россия напрягает и раздражает. Это как всегда, братуха. Да, она заебала нас уже, блядь. Вот, я же говорю, всегда повторяюсь. Мы здесь вот... Россия, вот мы, по идее, чалимся здесь. Если так подумать, блядь, мы вот чалимся, блядь, по Европе. Нахуй это нам нужно было? Понимаете? Если бы было бы все нормально, вот даже брат чеченец тоже не приехал бы. У них в стране, сами понимаете, блядь, гестапо, блядь. Это же не страна, блядь. Точнее, Россия, да. Ой. Поэтому, я не знаю. Казах, брат, ты полностью прав. Это я даже закину себе, блядь, на памятку в свой телеграм-канал, чтобы было, блядь, кто не видел, пусть подумают, блядь, так сказать. Башкирты, татары, о чем речь идет. Поэтому дичевая ситуация, Туганлар. Вы должны понимать это. Я потихоньку гриб, походу, достигает. Я 2 раза выходил после душа утром. И все, короче. Немножко. Так, кто там пишет, что? Джинама. Здравствуйте. Интересно ваше мнение. Как примут на родине
Сабурова, Сабурова. да. Ну, недавно же я отвечал насчет этого. Ну, как примут? Уже приняли же. Уже приняли. Ну, вот до этого же я читал вам, как бы, и хотят на него уголовку какую-то сделать, то, что Сабуров. Ну, вот это Я знаю. Нурланчик. Ты знаешь, в ком это? Хотят сделать уголовку за то, что он, как бы, Ахи, вот это, подарил, блин, мотоциклы, блин, мотоциклы этой, ебучей этой, вагнеровцам, какой-то, блядь, дивизии, блядь, какого-то, блядь, уже не помню, какого-то, блядь, региона, блядь. Хрен знает. Из России, короче, какой-то регион. Оттуда Вагнер попёр, и им 10 мотоциклов. Ну, за это. Ну, что я могу сказать, блядь, если узбеки, которые служили, блядь, в этой ебучей войне, недавно, им тоже приговор ставят 5 лет, 7 лет, дают же им тоже что-то 10 лет вообще 10 лет, вроде бы. Что-то дают же, блядь, ну, кого-то жалеют, отпускают, блядь. Ну, какое-то что-то непонятно, короче. Ну, у Сабуровым, я думаю, ничего не будет, потому что у него бабла до хрена, он скажет, да у меня денег до хуя, на, возьми нахуй, и все. И отмажутся, блядь. Я думаю так, блядь. Я думаю так. лизоблюдство не помогло Сабуру, говорит. Блин, как ее не почитать, а? Лизоблюдство, Главное, ну, вот да. я говорю, вот это Главное. лизоблюдство. А таких у нас до хрена. И вот это меня бесит. Почему это Казахстан, Узбекистан, вот из этих стран вот такие люди во время войны появляются вообще. Вот это меня выбешивает, блядь. Это ладно, мы Что закрываем такое? глаза на тех Алхамдулилlah. казахов, которые внутри России уже, как бы они родились там туда-сюда. Мы их считаем как россиян. Это ладно, мы не говорим об этом даже. Ну, тут ведь еще, блядь, идет речь о узбеках, которые вообще не должны при делах быть, сидят в ТикТоке, мозга ебут, шепчут, блядь, своим. Корх, если ты боишься, не приходи, трусы тут не нужны. Такие ТикТоки ведут, блядь, такие, блядь, паразитические, блядь. Я же чуть-чуть посидел там, записал даже. Пишут, будет ли ему вера в Казахстане? Как его примут земляки? Вот что интересует. Я видел, кстати, сейчас перейдем в Инстаграм, блядь. Инстаграм офигенный, я же в тот раз говорил вам. В Инстаграме написали уже какой-то видосик, создали, я не знаю, к себе я закидывал в Телеграм или нет, я не помню. Интересно. Сделали видосик, короче, за Сабурова. Типа его, блин, там хвалят, короче, ла-ла-ла, такой, и видео, короче. Я понял, короче. GPT-видео сделали, как будто его поддерживает. Ну, вот эти вот, кто-то выпустил, да, искусственный видос выпустили, что его хвалят, там, какую-то хуйню выпустили уже. И в итоге получается, сейчас там на 2 лагеря поделится Казахстан. Вот посмотрите, одни скажут, ладно, простите, дураком был, другие скажут, нет, надо ебать его нахуй. Вот так и будет, блядь. Даже тут Россия ни при чем будет. Сама порешает. Так сказать, Казахстан сам порешает, что с ним делать. Брат Я так казах думаю. пишет, не Просто- прими, мы этого Субару. Мы не прими, мы этого Субару, я не понял. Что это? Не, Прочитай. не примем этого Сабурова. Ну, Не примем, блин. и если мы будем говорить о манкурстве, Короче, не вот о дописал. манкурстве, если мы это слово, в конце концов, манкурт, как казахи, да, правильно, как его произносят, ну, это интересно звучит, да, ведь мангурт, да, мангурт, вот так же, как-то на казахском с буквы Г, с Г с крючком или без крючка. Короче, если вот так интерпретировать, если его вывести на манкурта, этого Сабурова, получается у вас, да, ЧП. Получается, человек потусил. Чрезвычайная ситуация. Да, потусил, бабло нарубил, и потом хуякс, его пульнули и побежал домой, блядь. Ну, с одной стороны, это нормально. Человек видит, что он казах, едет в Казахстан. Он же не поедет в Дубай или куда-нибудь там, или куда его хотели отправить. Он же домой вернется. Но это же нормально, это нормальная тема. Но вот перевоспитание этого человека было бы лучше. Потому что сажать его
Я думаю, нет Смысла смысла. никакого нет. Ну, и вообще, блядь. Потому что перевоспитать, ну, так сказать, блядь, пиздюлей дать, хорошо, блядь, можно было бы, наверное. Потому что таких манкуртов у нас дохуя будет в Башкортостане, с Татарстана. Даже вот в Чечне этого дохрена. Сами видели только что видео. Оно есть. От этого не избежать, блядь. Да. Каждое государство само решить должно, что с ними делать. Если китайцы самоуправством занимаются над уйгурами и казахами, которых, блядь, дрочат там, блядь, по тюрьмам. И Блядь. до сих пор это такая И фигня. да, и никто не обращает внимания. Поэтому, если вот такой, блядь, пролет будет внутри Казахстана, там, и разницы нету хоть где, блядь, то, получается, это одного мы Сабурова знаем. А вдруг там таких казахов до хрена еще мы, которых еще пока не знаем. Да. И полетит эта вся, получается, штабелями домой. И, Сабурова уже простили, а чё, меня не простили? Начнется потом, этого простили, простить, и там целый, блядь, там аул выйдет казахов. Так, мы же не знаем, пишут. блядь, вот чё херово, блядь. Просто я, зная повышенное чувство справедливости у казахов, ожидаю отмены. Прошла информация о контрнаступлении украинцев в сторону России. Если это правда, было бы идеально. Это вообще Дай это же супер. Я же сколько болтаю об этом, блядь. Почему они не идут туда после Белграда, блядь. Белград взяли, чуть-чуть потусились, потом быстренько вышли, блин. Ну это же тоже тупизм был, блядь. Ну зелье, ну куда ты смотришь? Ну украинцы, которые донатите, вы не можете, что ли, при донатах написать, когда вы донат отправляете, там есть функция написать смс, блядь. Написать смс. Пожалуйста, чтобы вы начали продвижение в сторону России. Ой, дай бог, дай бог. Да, Блин. ну, я не знаю, блядь. Ну, Бальзам, короче, для это пиздец, души. блядь, мы же это ждем, мы же, блядь, без оружия люди, блядь. Ёпта, мы ждем от вас с оружием, у кого есть власть, блядь. Пишут. Мы же не можем, блядь, это сейчас вам... А куда его перевоспитывать, это пишет, короче. Там ведь только бизнес, ничего личного. Ему на этот военный конфликт скорее всего плевать. Блин, у меня глаза, короче, сегодня вообще что-то потуставшие. Нет, здесь тут не Не бизнес. могу пишет. Я понял. Здесь не бизнес. Здесь факт есть. Факт, что, блядь, ему надо было, блядь, покрасоваться, заслюнявить, так сказать, блядь, отслюнявить, блядь, бабки нахуй. Охшазгина надо было им кстр-кстр делать, короче, денег подкинуть, так сказать, да? Вот эти охша он, получается, отстегнул, и вот этот сам процесс отстегивания, ну, а что у нас? Тогда у наших тоже тогда надо простить, что ли? Простить? Как это, блин, прикол был же? И скинул мне. Простить, понять и понять и простить, блядь, ёпта, ну это же тоже не то, блядь. Пишет, на юге Дичь. Алматы здесь много. Типа я русскоязычный, бесят, короче, там меня. Они меня, вернее. Типа я русскоязычный. Блин, у меня Бесят глаза, они короче, меня. сегодня очень потуставшие, так что извиняюсь, короче, Не, за ошибки. я, ну, не знаю, короче, Нас тоже называешь, да? Кто там тут типа россиянами, короче, тут нам не пишут, короче, на наших документах, что ты, короче, там, не знаю, чеченец, ингуш, там написано, короче, националитет Russia. нет, а на втором листе у тебя было Параша. на чеченском? Был Я в какой-то Германии. паспорт у тебя? Я, На короче, внутреннем. внутренний российский. Да, когда-нибудь у тебя было? Второй кладешь чеченский язык. Когда-нибудь видел такое? Блин, как это? Что-то... Ну вот первый лист, твоя фотка. Да. С твоим именем. Не было такого. В Второй 90-х на было. чеченском. В 90-х это было. А потом не было. Не было. А у нас было. Красное Вот это... у меня вот его сейчас с петухом, отобрали. Вот этот короче, паспорт у меня петушком, есть. короче, Вот был. эти петухи французы у меня его забрали и не вернули, пидорасы. Вот этот паспорт у меня был. Ну, по идее, нахуй мне этот российский нужен, блядь, пизду. По идее. Я замечаю, что они Ну, стирают свои комменты, короче. Ой, как они боятся. Нет, это же наш брат, не знаю, он что-то мутит, почему он удаляет, я Нет, не там знаю. другой человек был, походу. Нет, это вот он. Казах? Да. Что думаете Странный о Шендеровиче? человек.
Фу, блядь, Шендерович, блядь, ну это же чмо еврейское, блядь. Это самый большой черт, короче, который, блин, перепрыгнул других чертей, короче, и стал, короче, королем чертей, блин. Не, ну это... Шендерович, блядь, это... Помните, этого был, блядь? Да, это я пишет. Этот комик один, блядь. Какой? Ну, такой... Чарли Чаплин? Нет, еврей, который Ургантом выходил ночью. Ночной Ургант, и еще хуй, блядь, его... Блин, я как не вижу этого Урганта. Кстати, я этому Урганту продавал гранаты, не поверишь, на рынке, блядь. О, пишет Сергей, вы что там, нацисты, блин, отврили, что ли? Иди отсюда, нахуй! Евреи нормальные пацаны. Да ну нахуй, где нормальные, блядь, нахрен? Да и возьмем, блядь, Зеленского и остальных, блядь. Подожди, где он нас нормальные? оскорбляет сейчас, да, походу? Вы что там, нацисты? Русский фигляр Шендерович. Озверели. Нет, О, всё. Шендерович это еврей вообще, черт ебучий. Дагестан салам пишет. Который Алейкум просто, салам. получается, ну так сказать, нахуй, из пидорасии. Я как понял, Шендерович вроде из пидорасии был раньше он. Или с Украины, я не знаю, он откуда был, блядь. Вот надо посмотреть, блядь. И потом, вот как Путин начал, он начал буксовать против Путина. Это как перебежчик, так сказать, на время. Вот как Фейгин, блядь. Ну вот как это все, блядь. Подожди, даже и мы, может, такие Сергей, же. ты на нас Ну, наезжаешь или ну, ты что-то хочешь сказать? Подожди, братан, да, он походу понаезжает или, короче, он что-то хочет сказать, я не понял. Этот Сергей, короче, блин, на Ж3. он, может, залетный просто. Ебальник у тебя какой-то, блядь. Тут, по сути, сейчас один вопрос, что думаю насчет Шендеровича. Вот я примерно... Шендерович, короче, как я понимаю, блядь, топильник против власти, в данный момент против Путина, и все, не больше. Подобие, блядь, навальнистов, можно сказать, подобие вот это. Ну, я думаю, он буксует, так сказать, качает права под кем-то, или под себя, или под кем-то. Вот, или у него, блядь, так сказать, Ходорковский за рулем. Ну, у него, я думаю, есть какое-то вставление. Потому что Шендерович, блядь, ну, как бы сам по себе, ну, как бы, я думаю, под себя он бы, наверное, не гнет эту всю малину, блядь. Значит, кто-то есть, блядь. Я так думаю, потому что и давно, кстати, я его не видел, блядь. А обычно постоянно выходит, он рассказывает кому-то что-то. Кстати, последний раз, что там он говорил, даже не видел, о чем рассказывал. Но я помню с прошлого года то, что он там хорошо говорил, блядь, так сказать, хорошо говорил против Путина. Так, ну вот опять, блядь. В начале декабря прошлого года в Уфе состоялась международная неделя бизнеса, участие в которой приняли представители 21 страны, включая Индию. Насколько я могу понимать, ставка была сделана именно на Индию, поскольку самая большая делегация была именно из этой недружественной к нам страны. Медиаресурсы коллаборанистов также публиковали фотографии своему преимущественно индийской делегации. Ну, как покажу уж фотку. Этот хуй, наш маньяк из Башкортостана, это узкожопый, который в 1900 каких-то годах, 89-х, что ли, 85-х годах изнасиловал девушку башкирку. Вот этот, блядь, черт поганый. Он как бы правая рука Хабирова или что-то такое. Назаров, блядь. Этот черт Назаров с индусом каким-то. Насколько я могу понимать, ставка была сделана именно на Индию, поскольку самая большая делегация была именно из этой недружественной к нам страны. Медиаресурсы коллаборанистов также публиковали фотографии с преимущественно индийской делегации. Обратите внимание на то, что одним из участников этого мероприятия был промышленник Нихил Чандвани, сторонник действующего премьер-министра Индии Нарендра Моди. Сторонник. Последователь хиндутвы и ярый исламофоб. В своих социальных сетях он призывает к этническим чисткам мусульман в Индии, выступает против Пакистана и Бангладеш, двух мусульманских государств.
Это значит вот этот сингхи, наверное, блядь, из этой категории, блядь, сингхи, которые вот эти усы есть же, вот как у хуеплетов, вот такие, блядь, усы такие, блядь, ну сингхи, блядь, вроде бы. Чтоб лизать, короче. Наверное, блядь. Они делают Ага. это. Чтоб И потом они вот приятно так, было пух, потом вот так вот, блядь, Чтоб нахуй. приятно было бабе Пуаро, лизать, блядь, короче, нахуй, да, Пуаро, лизуны. блядь. Откровенно насмехается над гуманитарными и продовольственными Извиняюсь, короче. проблемами в Бангладеше, высмеивая Сейчас, голодающее извините, население пожалуйста, страны и сытое индийское население. Индия спровоцировала затопление Бангладеш после свержения индийского правительства, что вызвало проблемы с продовольствием. Еще он призывает сносить мечети и сравнивать мусульман со свиньями. Ну и само собой, что он восхищается Путиным и дружбой его страны с Россией. У него почти индусы. У него почти 2 миллиона подписчиков в Инстаграм. То есть человек, он довольно известный, богатый. А, вот этот ублюдок, вот, богатый хуй. Это явно, Индус, это... да? Ну, Сингх, блядь, понимаешь, еще он, видишь, усы есть, блядь. Это нацист индийский, Ты понимаешь? пиздолизь. Вот посмотрите его рожу, если увидите, блядь, в жопу нож. Вот дырявый, по-любому, Да. короче, вот там, жахает, короче, не по-детски. Ну и само собой, что он восхищается Путиным, нацист, потому с России. У него почти 2 миллиона подписчиков в Инстаграм, то есть человек, он довольно известный и богатый. У него прошла встреча с Андреем Назаровым, который, как я напомню, в свою очередь является последовательным русским националистом и имперцем, башкирофобом и исламофобом. Чанд Вани следующими словами описывает встречу с Назаровым. У меня была плодотворная, содержательная встреча на высоком уровне с премьер-министром Башкортостана Андреем Назаровым. Наши дискуссии охватывали вопросы бизнеса, оборонных технологий, торговли, открывающие двери для стратегического будущего сотрудничества между Индией и Россией. Встреча состоялась между двумя людьми, придерживающихся одинаковых ценностей и ненавидящих одних и тех же людей. Если Чанд Вани поддерживает антиисламскую политику в Индии, то Назаров поддерживает антиисламскую политику в Башкортостане. Если Чанд Вани поддерживает строительство индусских храмов в Индии, в том числе и мусульманских штатах, то Назаров поддерживает строительство храмов РПЦ в Башкортостане. Я убежден, что Чанд Вани, будучи богатым промышленником, спонсирует последователей хиндутвы, а Назаров, будучи богатым коррупционером, проспонсирует русских нациков из русской общины и прочих национальных группировок. Давайте не будем забывать о 5 сожженных мечетей в Башкортостане и поджоге мечети Муртаза Кала Благовещенск. А зачем, по всей видимости, стоит Назаров? Теперь сопоставьте этот факт, то, что Башкортостан день ото дня наполняется приезжими индийскими гастарбайтерами. Совсем скоро эти лишние для Башкортостана люди сформируют собственное сообщество, а затем в Уфе и других башкирских городах появляются языческие индусские храмы, индусский криминалитет, индусский сектор и все прочее. Нужно максимально жестко бороться с этим, проявлять свою нетерпимость и неприятие к индусам. Открыто требовать депортации их из Башкортостана, иначе мы превратимся в новый индийский штат. Хиндутва – это индуистская ультраправая националистическая идеология, стремящаяся достичь доминирования индуистов и индуизма на всей территории Индии. В самой Индии проживает сотни миллионов мусульман, а также христиане, сикхи. А вот еще сикхи отдельно, оказывается, еще вот эта хиндутва еще ебучая есть, оказывается, и представители иных религий, блядь. Значит, сикхи даже отдыхают возле этих хиндутва, блядь. Охуеть. Русская православная церковь причастна к геноциду этническим чисткам башкирского народа, попыткам христианизации и насильственному изъятию детей и уничтожению башкирской мечети. Будет признана террористической организацией, запрещена в независимом Башкортостане, подписана на голос Башкир. Но я понял, да, это именно группа «Свободная Башкирия», которая, так сказать, именно про ислам. Получается, брат-мусульманин какой-то ведет этот канал, мне кажется, поэтому только касаемо мусульманских, так сказать, движений здесь. Все, как говорится, идеология идет тут. Короче, понятно, голос Башкир тоже такая же, но это «Свободная Башкирия» больше говорит об этом. Ну, что мы можем сказать? Как я с Китаем, когда-то я говорил вам насчет Китая, короче говоря, Китай, так сказать, не будет никакие земли в этой России отбирать. Это раз. А с Индией мы решим сразу. Коротко и ясно, блядь. Или они, блядь, нахрен с нами по-человечески, как говорится, и живут, или мы их нахуй выгоняем полный рост. А в Башкортостане, в Татарстане, блядь, индийские какие-то движухи у нас само собой не будет, нахуй. Нам не хватало этих ебучих армян, блядь.
а теперь еще индусы, блядь. Поэтому, как говорится, вот эта вся дичь, нахуй, в цыганский табор, нахуй, улетит, как прилетел, блядь. Поэтому нам, нахуй, не нужны такие, так сказать, выражая, блядь, русским языком, блядь, чуркобесы, блядь. Эти чуркобесы нам, нахуй, не нужны. Они меня и здесь достают, нахуй, блядь. Еще, блядь, у меня в Башкортостане будут еще, нахуй, права качать, блядь. Заебутся, нахуй, блядь, нахуй. Заебением, нахуй, вместе с ихними коровами, нахуй, вместе отправим, нахуй, на тот свет их всех, ублюдков. Поэтому 1,5 ляма, нахуй, индусов, нахуй, блядь, нам не помеха, блядь. Помеха в том, что, блядь, это грязный, чмошный народ, который, блядь, за все свое время, блядь, нахуй, не досужился, блядь, нахуй, прийти в нормальную религию, блядь, и выйти с этого корова ебания, нахуй, блядь, со своего, блядь, так сказать, ну, веры, блядь, нахуй, коровные веры, блядь, никак не могут это осознать. Поэтому нахуй нам с ними вообще какие-то вась-вась движения делать, блядь. Бизнес и только бизнес, нахуй. Купил, продал, иди нахуй, все, не мешай, нахуй. Вот и все. Мы как бы без них жили всю жизнь, нахуй, и без них проживем, иншаллах. То, что их мы видим и не увидели, или увидим или не увидим, блядь, от этого нам ничего не будет, ни тепло, ни холодно. Так что, блядь, не те люди, с кем, блядь, так сказать, блядь, поплакаться можно, блядь, оторваться и так далее. Так. Ну вот, слова Рахимова нашего, ну, говорю же, Муртаза Рахимов все-таки 1000 раз лучше был, хоть их хуёвый президент был, блядь, ну, что мог, то мог, блядь. Но он, блядь, для народа, я думаю, лучше был, чем Хабиров. Вот, день рождения у него было 7 февраля, оказывается, так сказать. Что он сказал, да, вот его слова. Свою судьбу каждый народ должен решать сам, а не центр. Вот правильные слова. Если это реально его слова, они приукрашены нашими вот этими, так сказать, групповодами. Вот. Что тут они высказывают свое имя. Он был единственным президентом Башкортостана, который принес хоть какую-то пользу республике и башкирскому народу. Да помилует его Аллах. Да, я вам скажу, я в тот раз тоже я вам говорил вроде бы, где-то когда я вам маленькие высказывания говорил. Я когда приехал в Башкортостан из Узбекистана, он был президентом у нас. И я в это время не увидел ничего такого, ну, минусового, можно сказать, минусового к Башкортостану. В то время, 98-е годы, Башкортостан жил вообще, блядь, на масле, можно сказать, блядь. Вот я пример приведу вот такой. У нас дома есть погреб. Ну, есть уличный погреб, и еще баз, ну, мы его базом называем. Погреб домашний. Подпольник, как это называется? Подпол. Там у нас всегда, 98-й год, всегда в Узбекистане не было этого. Я в своих эфирах в прошлых годах об этом рассказывал как-то. Такого даже в Узбекистане не было. У нас круглый год там хранилось почему-то, там хрен знает почему, блядь, не знаю, блядь, там мыши не трогали, что ли, хрен знает, может оно закрывалось, конечно, в что-то, блядь, я не знаю. Стояли всегда свежие апельсины, блядь. Вот были всегда апельсины, я в ахуе был, блядь. Вот этот момент мне запомнился всегда, блядь, нахуй. И хочешь апельсину, блядь, иди нахуй, спустись вон туда, блядь, возьми там в корзине или где-то там, я не знаю, в чем оно лежало, вот не помню сейчас, чтобы там же и мыши ходят, блядь, получается. Значит, как-то закрывалось, блядь. Говорит, иди вон спустись вниз, возьми апельсинов, блядь. Вот это мне на всю жизнь запомнилось, блядь, нахуй. Спускаешься под пол, он как холодильник зимой работает, да и летом. Спускаешься и там берешь свежие апельсины, блядь. Я в ахуе был, блядь, тогда, блядь. И понимаю, и после этого я понимаю, что мы, значит, Башкортостан, жили очень сыто. Очень, блядь, было дохуя чего, блядь. А в Узбекистане в это время, блядь, был голодомор, нахуй, можно так сказать, блядь. Муку, блядь, покупали казахстанскую в Узбекистане. Это я описываю вам 97-е года, блядь. 98-е покупали казахстанскую, хлеба не было.
в Узбекистане хлеб пиздец был ужасный, блядь. Потом начал выходить дока хлеб называли, блядь, такой вот так. Нажмешь, один раз укусил, все, проглотил целую буханку, блядь, потому что воздушный хлеб какой-то делали они, блядь, не наешься, блядь. И чё мне, блядь, 12-13 лет, нахуй, жрать охота, так сказать, да, ведь, ну, растешь, блядь. Ну, имеется в виду, я ощутил, что Узбекистан был в упадке после развала. А Башкортостан жил, блядь, припеваючи, блядь. То отстегивая, нахуй, какую-то, блядь, дохуя часть в Москве. И нихуя не обедневал, блядь. Поэтому что я хочу сказать, что Башкортостанда бар потенциал. Татарстанда дошло, что мы, как говорится, себя, как это, блядь, не зачмырили, так сказать, блядь. До такой степени, что мы не опустились, блядь, так сказать, как, я не знаю, блядь, сравнение каких-то других стран, блядь. Но в данный момент в путинском режиме, блядь, не рахимовском, путинском режиме мы стали, блядь, ничтожно, блядь, опущенными, блядь, вот в путинском режиме. Поэтому вот эта рахимская система, она все-таки держала нас как президентская страна. Вот как убрали это президентство даже в Татарстане, когда спустили, так сказать, с пьедестала Минниханова, Татарстан тоже шатнулся, блядь. Он тоже, блядь, ёбодался, так сказать. И поэтому и Татарстан стал, так сказать, знаете, уже подкаблучным, уже, ну, так сказать, сильно подкаблучным Москве. А Башкортостан вообще залег после Хабирова, потому что Хабиров не ушел из Башкортостана, а он пришел с Москвы. Как вот Дагестан, откуда, вот я не могу опять вспомнить, это, блядь, дагестанский, блядь, хуй, откуда пришел туда? Этот узкожопый, как пришел туда? Непонятно. Вот так же Хабиров приперся с Москвы, с Красногорска. Я знаю, замечательно знаю этот Красногорский. И я не подозревал даже, что когда-то с Красногорска этот черт Хабиров какой-то появится и припрется президентом, блядь, в Башкортостан. Ну, я даже уму не представлял этого. Что я всегда думал, что президенты появляются внутри Башкортостана и Татарстана. Ни хрена. Какой нахрен? Оказывается, такое бывает, что откуда-то тоже приходят. На Марсе. И откуда-то тоже приходят. Марс, и вот это, планета есть. я считаю, это опущенность нашего народа, блядь. Нас опустили, так сказать, блядь. Опустили нас таким способом, что мы не досужились выбрать под себя президента. Какой там президента, блин, уже даже регионального. Как его, блин, там президентом даже назвать нельзя, блин. Вот как-то так, блин. Поэтому вот наш первый президент. Ну, чтоб ты понимал. Драгон пишет, короче, а нормальная религия это какая? Это ислам. Ислам, религия ислам. Самая правильная, Я не вижу. справедливая и самая мощная, так я вам скажу, потому что это самая истинная религия. Я ничего не имею против крестьян и так далее. Зачем индусов позвали в Россию, я узбек? Даже братуха, мы не Вот имеем ничего позвали, против чтобы вас нормальных выгнать. Позвали, чтобы вас выгнать. Вот в чем прикол, Рус, блин. Мы же не имеем ничего против нормальных русских там и т.д. А именно власть и те, которые поддерживают вот эту империю зла, бля. Во, Пацаны погибли, блядь! Урод, блядь, ебашь его палкой нахуй! Похуй, не жалей, блядь! Туда смотри! Паш! Хуя ты, блядь, позиция, пацаны погибли, Да блядь! ну нафиг, блин. Покажи, вот какого-то бурята или кого-то там. Ну вот это армия ваша. И сюда самое интересное, вот узбек, говорит, написал, вот узбеки тоже идут сюда. Как можно вот в эту ебучую армию идти, я не могу понять. Вот. Все, ему отбили, все, яйца отбили, жопу отбили. Да ну нафиг. А чем хуя? Вина из-за того, из-за тебя пацаны погибли. Ну ёпта, вы уже подписались под это? Че, после этого что, надо кого-то ебашить еще, что ли?
Понимаете, вот та чмошная Вот ваша армия, почему блядь. многие не хотят вот эти вражки, короче, ну, в Арбзи, там вот эта армия, которая зла, они не хотят становиться командирами, да, потому что их, понял, Просто да? пиздец. Вот Я такая давно фигня этого не происходит. видел. Вот давайте вот такие, откуда-то откопали. Вот и подтверждение. Супернова, оказывается, это канал какой-то. Пытки и избиения неизвестного военнослужащего из представителей коренных народов, который служит в армии РФИ и не хочет умирать в очередной бессмысленной смесной штурме. Похожий лесистой хвойной в похожей лесистой хвойной местности базируется 31-й МСП Башкортостан. Для них штурм Распяли это... мальчика в трусиках. Для них штурм это мясорубка, да, гарантированная. Это точно. Я знаю, точно. И это 100%. Там Нет, 23 человека нет. уходят, Вот сейчас я опять это видео выживает смотрю, 2 смотрю, максимум. и я вот, да, вот как можно потом вот и с ними потом что-то еще делать? Это же быдло, блядь. Я знаю. Если вот это происходит, смотрите, чтобы вдруг кто-то, если увидит, кто на войне, блядь, и вдруг меня увидит, имейте в виду, если вот такой, не дай Аллах, с вами, если с кем-то происходит, блядь, вдруг после этого вы выживете, выйдете, блядь, прям просто возьмите и всех перехерачьте. Сейчас опять, чтобы меня TikTok не заблокировал, уж скажу культурно, блин. Почему Перехерачьте. пишет так, почему Полностью. вас в Всё, Индии полностью не уничтожьте. любят? Может, есть причина? Чего, блядь? Вообще не в тему пишет этот чел. Почему вас не любят в Индии, блин? Не Нам знаю, тут пофиг, что постоянно нас кто-то любят, там, не пишет и любят. кто-то удаляет, блин. Не, нам же пофигу, что нас любят или не любят. Еще этого, бля, не хватало, бля. Говно на говно, бля. Хабиров посадил в тюрьму патриота Башкирии Раиля Айсынова. Зачем индусов позвали в Россию? Не пойму, о чем речь у вас. Ну, уж посидишь минут 10, может, поймешь. Не знаю. Зайдут, сразу спрашивают речь какую-то. И там смотришь, сидишь, вникаешь, потом. Тут и сами мы не поймем. 4,5 часа я веду эфир. О чем речь? Обо всем. Так, вот, да, это точно мусульманская группа. Так, 5 февраля, как силовики подавили мирный протест уйгуров. Утром 5 февраля несколько сотен молодых людей вышли на демонстрацию под религиозными лозунгами и с требованиями равноправия уйгуров и китайцев. Акция продолжилась около 2 часов и носила мирный характер. Около 11 часов утра демонстрацию жестко разогнали вооруженные милиционеры с собаками. Начались массовые аресты. Было задержано от 300 до 500 человек, включая не только участников, но и случайных наблюдателей. Уйгуры. Особую жестокость силовики проявили к лидеру протеста Абдурахману Абдухелилу. Его арестовали и бросили в тюрьму, где он был замучен до смерти. Тело так и не было выдано родным. С меньшей жестокостью обошлись и с другими задержанными в первый день. Их согнали на стадион, облили холодной водой и часами держали в морозе. По другим данным, молодых мужчин и женщин заставляли босиком бегать по снегу. На одного из задержанных, который осмелился спросить силовика о законности их действий, натравили собаку. У многих пострадавших от обморожения были ампутированы пальцы, рук и ноги или ступни. Комментарии. Свобода коренным народам мира. Китай – экзистенциальная угроза для татар и башкир. Надеюсь, цивилизованные страны мира найдут нас быстрее на карте, и мы будем огорожены с помощью их техники, материалов от китайской нечисти. Пишет какой-то Марсель. Ну, что я могу сказать? 5 февраля... это 5 февраля, 97-й год. Это пишет, ёпта. 97-й год, блин. Да. Ну, тут как бы... В феврале того года сотни демонстрантов. В 97-м году, блин. Еще мне, блядь, я под стол бегал, мне 12 лет только было, блядь. В 97-м году у них происходит вот эта дичь, прикинь, у уйгуров, блядь. А мы узнаем только недавно об этом. А что вы смотрели? 97-й Скрывали, год. блин. Нет, 97-й год. Вы что вот смотрите? Вот Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан. Чего вы не спасаете уйгуров? В чем проблема? Боитесь Китая? В чем проблема? Вот что за лицемерие у вас, блядь? Вы же, как говорится, особенно вот узбеки, которые наезжали мне вчера, блядь, на эфир, да, я проводил. Опять вспоминать не хочу, опять вспоминаю. Вы объясните мне вот.
Ваши вот эти действия, которые происходят в твоей стране, вот в Узбекистане, что происходит? Как вот Узбекистан воспринимает уйгуров, которые, блин, нахуй, ну, так сказать, китайцы мочат каждый день, блядь? Как вы их воспроизводите? Ну, как вот у вас это происходит в голове вообще, блядь? Не могу понять вот этого, блядь. Да, вы можете сказать, мы же народ, мы что сделаем? Меняй власть свою. Вас 37 миллионов. 37 миллионов там. Я еще не услышал ни одного узбека, который хочет сменить власть. Вот один из них, и то, как мне они говорят, чала узбек. Чала У узбек них я. пророссийская, да, власть? Ну да, у них хрен поймешь, чья власть. Еврейская. Там хуй поймешь, они кто. И в итоге получается... Сами узбеки офигенный народ, блядь. Да, ну потому что... Люди, я имею в виду, а не правительство. Да, они такие, но правительство, получается, рулит над ними, потому что быдло общества. Быдло общества страдает. Вот и все, как говорится. И у нас то же самое. Поэтому я просто поражаюсь. Я же думал недавно, вот закачалось, вот 97-й год, вот. Да, 5 февраля 97-й год, Китай. Это получается что, блядь? Прошло 29 лет. 29 лет 5 февраля было. 29 лет, блядь. Это же одна жизнь, блядь. Ну, я не знаю. Это башня пипец откапывает, понимаешь? Давай тему. к чату обращусь. Вы удаляете свои сообщения, да? Это остается в архиве, короче. Вы не забывайте об этом. Удалите вы или нет. Это все восстанавливается. Вот один чувак пишет, азиат, к переворотам призываешь, воду мутишь. Ты, походу, у тебя мозги запудрены, блин, пропагандой российской, блядь, и так скажу. Да не знаю, непонятно, он кто еще, блядь. Может, сам русский пишет. Тут же не поймешь, боты, блядь. Братуха, я тебе так скажу, переворот, да, это лучше, чем, блин, это самое... Терпило. Под рабством, да, блядь. Ходить и жить. Блядь. Нет, вы сейчас живете как терпилы. Мы пытаемся вас, блядь, разбудить. Что тут плохого, блядь? Потому что пропаганда у вас, блядь, да, всех зашла, блядь. как ты будешь его называть? Приворотом, блядь, призывом, мутить воду. Ну, как хочешь, так и думай. Но суть такая, что, блядь, надо вставать, уничтожать Москву. Конкретно уже. Конкретно. По-другому никак, блядь. Рот открыть нельзя, блядь, сажаете, блядь. Видишь, блядь, от Китая, по сути, не отличаются, блядь. Да нет, казахи, я это очень уже люблю. Не казахи же они. Я имею в виду это русские. А, пошли нахуй. Русские, блядь, рот в России Не, рот не открыть русские, сажают, а блядь. власть. А против народа ничего не имею права. Ничего. Мы не нацисты. А вот власть ненавижу, блин. Вообще от души, короче. От всей души я ненавижу российскую власть. Ну, власть-то мы и говорим, что они узкожопые. Пока у нас нет власти нашей. Сейчас индусы жопые будут, бля. Такс. Китайцы пишут. Блин, его, как этот прочитать? Godfather. Ты, походу, блин, когда... Я серьезно, ты свой ник создавал, у тебя голова... Ты заснул на клавиатуре, там, не знаю, короче, создал ник такой. Я чисто прикалываюсь, братуха. Не бери это. Кто, вот этот? Да, посмотри это. Ну, вообще, кадр. Godfather. Короче... Hard, бля. Не знаю. Я даже не буду. Блин, короче, я забыл, надо было мне головоломка. выключать посередине, короче, сколько сейчас время. Короче, мне кажется, эта тема не закончится, мы будем сейчас, наверное, заканчивать эту тему, Тут потому уже что без уже время 20, 4, да, блядь, без надо 24, вырубать, да. нахуй, ты нам поспать чуть-чуть надо. Короче, мы будем 4,5 часа, это до хрена, короче, хватит. Я до этого где-то 1,5 часа вел. Салам, отдачи. Не, просто я рассчитываю на интернет, у меня же интернет как бы не хватит потом. Ой, блин. Поэтому. Да, дохуя, короче, сидел сегодня так. Короче, всем будем тогда прощаться на этой ноте, остановим пока. Слава Украине. Потому что новостей до хрена там.
Вот давайте давайте попрощаемся вот этим моментом. Вот, Москва распродает нефть регионам по $25. Власть продает нефть Индии по 25 за баррель, почти даром. Представляете, блядь? Это пиздец, блядь. А было Это такое 60. Было 60, опустились, блядь, долларов. Прикиньте, опустились, блядь, короче. это Другие пиздец. же не Это покупают. пиздец, блядь. Типа промо-акции, короче, да? Да, некуда им продать, блядь. Я знаю, промо-акция, блядь. Ну, так сказать, даже может, даже за $25 оно может и не выходит там. Неизвестно она за сколько получается, блядь. А они продают за себестоимость, так Братуха сказать. понял. Крестный отец есть такая, короче. Такие сериалы. Это приходится делать из-за санкций. Покупатели возвращают любой ценой. Страна с крупнейшими запасами сырья торгует себе в убыток, не думая о завтрашнем дне. Это признак слабости системы, которая больше не умеет зарабатывать иначе. Платят за это нефтяные регионы, тот же Татарстан, где выкачивают ресурсы, а вместо развития получают урезанные доходы и вечные вы держитесь. Старая имперская система центров спасает себя, разоряя окраины. Империя рушится не из-за врагов, а в момент, когда продают будущее своих регионов по 25 за баррель. Вы в метро пишет один. Не, мы на Марсе, братан. Ты перепутал. Мы на Марсе, брат. В метро, блин. Конечно, в метро. Ты когда-нибудь видел вот эти, как его, бетонный потолок в метро? Ну, ты вообще... Мы в Марсе, да, братан, да? Нет, мы в бункере. С Путиным вместе сидим тут, пока он спит, хуярим его по полной. Михаил Морозов. Ну, ты заморозился, я тебе так скажу, братан. Очень сильно заморозился. Это, если что, не оскорбление. Так. Ой, блин. Михаил пишет, короче. Киноколов. От кинжалов прячьтесь. Мы с кинжалами придем когда-нибудь, я тебе так скажу. Освобождать Кавказ и народы СНГ. Так. Вялые кинжалы у вас. Да, вялые, да. Ну нахуй. У нас еще стволы есть, я тебе так скажу. На всякие пожарные, короче, вот эти пророссийские черти же придут, да, дырку сделаем, а они уйдут, короче, у них две дырки будет в жопе, извиняюсь за выражение. Михаил, ты если... Ай, блин. Это наш братан сказал, блин. Ой, извиняюсь, братуха, извиняюсь. Я думал, что Михаил написал. Так, еще вот это прочитаем и все, наверное. Еще 16 военных из Башкортостана погибли в ходе войны в Украине. Колониальная война продолжает уносить жизнь жителей Башкортостана. Это Башня пишет. Да, еще 16 дополнительные уроженцев, отверстия, братуха, так и есть. еще 16 уроженцев Башкортостана погибли в ходе войны России против Украины. Очередные похороны прошли в Белорецком, Бирском, Кушнаренко, Учалы и Татышлинском районах. Только в Белорецком районе зафиксирована гибель 6 человек. Большинство из них подписали контракты 23-25. 23-25 подписали, и получается, ну так сказать, блядь, вот в течение этих 2 лет они умерли. Это получается... вот зафиксирована гибель 6 человек. Неизвестно, когда они умерли, когда их нашли. Или были мобилизованы и отправлены на фронт без реального выбора. В Бирске и Бирском районе простили еще 3 погибшими. Кумертау сержантом, в Кушалинском еще 5. Башкортостан продолжает удерживать 1-е место по числу погибших в войне Путина. Охуенно. Прям вот эти моменты меня, блядь, выбешивают как пиздец нахуй. Ну, кто-то пишет. Откуда взяли такую цифру, больше погибает? Вы еще Альшевский район не написали, только что 2 похоронили. Очень много погибает за империю. Плохо надо между башкиртами агитировать против войны, а оккупанты пусть идут. Вообще, вот если так подумать, нахрен, блядь, по идее, блядь, никто не должен идти на эту сраную войну, блядь.
Вот просто тупо не идти. Я на том эфире, что ли, я говорил, блядь. Просто залупиться, не идти, блядь. Вот Башкортостан, Татарстан, Дагестан, Чечня. Просто не идите. Что сделают с вами? Не идите просто, блядь. Был бы такой, да, это возможно, вот так щелчок и всех вырубить. Ну, как вырубить, блядь, чтобы они И, знаешь, проснулись вот так, блядь, такую бывают же большую фильмы, блядь. дыру сделать и всех туда закинуть и закопать после этого. Ну, крайняк Чтоб не так, воняло, блядь, чтоб нахуй. не воняло. Нет, имеется в виду, хотел сказать, блядь, дать проснуться этим, которые идут на войну. Чтобы они только Которые осознали, добровольно, блядь. подавно, добровольно, всех, короче, чтобы они проснулись, что, ёпта, а что я делаю, нахуй? Вот это, блядь, им в мозг, блядь, влить, блядь, чтобы они проснулись, блядь. Как это сделать? Как их в Чечню, помнишь, отправляли с картошку копать, да? Открывалась вот эта фигня, как его там, затворка, короче, вот этого вагона. И перед ними стояла Чечня. Да? Я тебе отвечаю, клянусь их, в первую войну никто не хотел воевать, братан. Это поэтому они тоже в это время тоже выпускались в тюрьму. Ты знаешь об этом, что вот этих заключенных, короче, отправляли на войну контрактиков тоже. А, да? В Чечению, да, а потому что народ не хотел, короче, воевать. Они знали, что воюют за черное золото, да? Зная это, они, короче, знаешь, не хотели, отрицали, короче, вот это все. И получается, что им получается, говорили, россияне, по идее, не хотели не идти. хотели, им говорили, давайте картошку копать туда-сюда, знаешь, такие левые бланки выдавали. Они же не знают, куда, короче, ну, когда они в вагоне сидят, едут, да? Они там пару часов и Грозный, короче. Охуеть. Отвечаю, так и было. Бывало, что демонстрации, что плакатами, короче, знаешь, кричали, молодежь выходила, Чечня, извините, короче, потому что они знали, что мы вообще, как тебе сказать, мы не угроза, понимаешь, они это знали. Ну, это Ельцин пидорас, блядь. Ельцин пидорас был, блядь. Я помню в 90-х, клянусь, когда мы там гуляли, солдаты подходили к этим гражданам и извинялись, что они там находятся, мы не хотим воевать, знаешь, и вот так они, короче, объяснялись, не знаю почему. Таких не трогали, таких даже не штурмовали. Штурмовали и резали тех, которые именно вот эти, как их называют, вот эти, как его, в контракте, которые... Как вагнеровцы. Да, да хуже, да какой там, они насиловали и убивали. И мародерочили. А вот этих призывников, даже если бы был шанс, да, чтобы их уничтожить, они их не трогали. Вот эти 18-летние, которые были, и еще Да. эти... Чеченские именно спецназовцы, да, вот славливали вот этих, как его... Вагнер, подобие Вагнера. Там, в это время Вагнер, Да. в Кондратьево, их резали, потому что они насиловали девушек, грабили, убивали. Ну, как обычно, вот Да, воровали это там тоже стиральные было, машины. да. А их, братан, их не щадили, их расстреливали, знаешь, вражок на одного человека пускали, чтобы фаршем стал, знаешь, ненавидели вот этих тварей. Много чего, люди не знают. Есть десятки тысяч вот этих военных. Было такое, что у нас, короче... А сейчас они живы, как ты думаешь? которые постарели? матерям отдавали. Да, по-любому, братан, по-любому. Они их матерям отдавали, помнишь? Много там видосов есть, как наши чеченские бойцы, там вот эти полевые командиры отдавали, короче, вот этих молодых ребят матерям, понимаешь, связывались, они приезжали за своими сыновьями. Ну вот, Когда мы отдавали, чеченцы, когда отдавали бойцы, им говорили, будете приходить, приходите как гости, но не с оружием, потому что, понимаешь, было такое, братан. Люди много не знают, понимаешь, много не знают. ну Это ты очень- изнутри, ты как бы это прошел. Я выжил вот эти 2 войны, я был в Грозном, я все видел.
Я видел солдат, которые везде лежали, там не было места, чтобы... Блин, я видел, как танки, короче, свои, ну, вот эти, как его, блядь, братья по оружию, да, там, типа, русские, танками, короче, на них наезжали, чтобы вот эти мололи, да, мололи их, короче, и, да, я тебе отвечаю, братан, свои же солдат, там так их много было, братан, там их так много было, они их мололи просто, понимаешь? Что, когда, братан, когда ты... Мертвых? Мертвых, да. Ёпта. Клянусь, мололи, братан. Там они их, блин, смешивали с асфальтом, блядь. Да уж. Ну, короче, будем Клянусь, я это глазами заканчивать. видел, братан. Я жил, как его там, братан, когда в Грозный, я забыл даже, блин. Я жил, где вот этот, где пруд Грозненский. Черноречье называется. Когда выезжаешь, да, и там это случилось, короче. Мололи, блин, мололи. Ну, жалко, конечно, да. Война это плохо. Фу, блин, что там пишут, блин. Так, Чечня отделяет... Ну, вот это тоже интересная тема. Давайте прикольнемся, прочитаем. Так, это инструменты металлоискателей. И что тут происходило? И ты сейчас Золото. мелешь, говорит, что я мелю? Я говорю правду. Какой мелю, братан? Василий, 14 килограмм. Иди нахуй, Этот один кусок. Ой, бля. Тут два куска. Отделиться хотела тогда, а это... Ой, блядь, читаем. Василий. Мы первую войну, бля, выиграли. Мы вас раком поставили, понял? Магнитогорск. Привет Тварь из Бурятии. такая. Привет. Магнитогорец, накопивший с другом 42 килограмма золота, не смог оспорить приговор. Александр, Напомню, привет. житель Магнитогорска и его подельник из Екатеринбурга Александр, добывали приветствую подручными средствами золото и серебра и Башкортостане, и серебро в Башкортостане, Челябинской и Свердловской областях. Разрешения на это у них не было. Видите как, блядь? Золото нахуй добывали, я в ахуе, блядь. У мужчин изъяли свыше 42 килограмма золота, кустарных слитков, серебра в виде песка и самородков. Стоимость металлов оценили в 414 миллионов рублей, прикинь, блядь. Подожди, вот эти что два там? куска. Смешно это. Мужчин судили за Василий, незаконное хранение у тебя драгоценных какие-то металлов в детские, крупном блин, размере, совершенной группой лиц по проведению сговору, преображенных. По-детски высказываешься, я тебе скажу. Правобережный суд Магнитогорск назначил каждому по 4 года колонии общего режима со штрафом 500 тысяч рублей. Ценности изъяли в доход государству. Осужденные подали апелляцию в смотри, Челябинск. что ты Адвокаты пишешь, ссылались на то, что ты пишешь подсаженные хуйню, не собирались короче, да? сбывать найденные самородки. Обвинять Я их тебя можно не только в том, обзывал. что и не сообщили о находке. При разозлился этом немножко. наказательство не устанавливает сроки, а в течение которых стоит подавать о найденном кладе. Доводы остались без удовлетворения. Областной суд не стал менять Я не приговор, но смешно, внес поверь мне, уточнение братан, ты меня не знаешь. передать золото и серебро общей массы свыше 42 килограмма в государственный фонд Гуляй, драгоценных Вася, металлов и да, камней братуха, России. гуляй, если ты... Я тебе сказал, что нельзя отделиться. Почему нельзя отделиться, Один блин? пишет. Почему? Мы хотим отделиться от вас, бля. Смотри, что он пишет. Да. Мы хотим отделиться от... Мы вас ненавидим. Мы от всей души вас ненавидим, свиней, понимаешь? Что вы сделали с нами, что вы сделали с другими народами, да? Мы вам это никогда в жизни не простим. Мы вас когда-нибудь разорвем по части. Мы будем вас рвать, короче, блин, твари, чтобы вы знали, блин, понял? Короче, Рвать будем вас, блин, свиней. Хрюкать будете, короче, да, во время процедуры, блин. Иди нахуй отсюда, короче. не все хотят отделиться. Ну, то, что кто не хочет отделяться, мы их нахуй отправим в Москву. Я же уже 1000 раз говорил, в Москву отправим их всех нахуй. Не хотят отделяться, в Москву, блядь. Вот кто не хочет, в Москве будет жить. Брат, мы А в первую наших войну... регионах будут жить только истинные патриоты своей страны. Иншаллах. Ичкерийцы будут жить. Я думаю, все ичкерийцы будут жить отдельно. Я это уверен.
А вот башкортам, Нервы татарам Анатолия поднял, гарантий Василий, нету. я Ну, скажу. они тоже сейчас потихоньку начали просыпаться. Сегодня, кстати, вспомнил, или даже вчера, блядь, уже этот тоже слушал, вспомнил как раз. Айстин говорил, что много людей начали заезжать в Казань, ну, переезжать, татар. Но распыление татар по всей России. Вот в чем прикол. Поэтому как бы их всех собрать в одну кучу, это как бы будет сложно. Поэтому как бы мы, как я и в других эфирах говорил, мы не будем такой херней заниматься. Кто захочет, переедет. А так в тех областях, которые будут находиться татары, будет жить свободно, без всяких препятствий. Также на этих те нации, которые останутся в наших землях, тоже жить будут свободно, никто их прессовать не будет. Главное, как это все будет происходить, чтобы между нашими вот этими республиками, допустим, Эльза Мокша, отдельная страна, Александр, иди подручи Чувашия, в унитаз по-братски. Чувашия, там и другие какие-то, Бурятия и так далее. Вот Если примерно ты вот рядом такой, со мной стоял бы, я тебя по карте разорвал это бы. блин. посмотреть, то мы не будем, так Черт сказать, ебаный. мы не будем между Слава собой Украине, я тебе оставлять так русские скажу. Героям земли. слава. Нигде не будет русских земель. Поэтому как бы, ну, как-то так. Ну, что я могу сказать? Пошли нахуй, отделяйся под камень. Блять, вы, знаешь, вы русские шлюхи, блин, да, блядь, да? Недоебанные, блядь. Вы Вот, тоже только можете писать всякую хуйню, да? Подожди, братан, хотел посмотри, сказать. что он пишет по-братски. Да, ну понятно. Сейчас дойдем до этого. Черт Пусть пока ебаный, пишет. блядь. Вот это, я закончу сейчас. Вот это, смотрите, вот столько золота они нашли, 42 килограмма. Два друга акробата. Двуголовые царские И где козлы, они, блядь. где они поняли? нашли? Понимаете? Это нашли на наших исторических землях, блядь. Башкортостан какая-то часть, Челябинск, Екатеринбург, нахуй. Это все, блядь, наши земли. Исходя от этого, мы понимаем, что это золото принадлежит нам, блядь. А его нашли, получается, сейчас его, само собой, отработали москвичи, блядь, и хотят это не хотят, уже шлепнули в казну, блядь. Ни в какую казну она не пойдет, блядь, а в карман Путина, блядь. Россия не И, как имеет говорится, права на существование. Таким образом, Полностью еще раз, согласен. так сказать, Полностью. мы попадаем под гребенку того, что, блядь, 42 килограмма золота у нас пизданула Москва. Вот и думайте после этого, когда у вас будет возникать какой-то вопрос того, что мы какие-то репарации будем платить Украине, мы нихуя не будем платить. Александр, шел Нихуя. отсюда, Вот я же понял? говорю, репарации тебе не Украине место. мы не будем платить. Все репарации вы будете сами идти своими ножками, блядь, в Москву, разъебывать Москву вместе с нами. Если вы сейчас не разъебываете, будете разъебывать вместе с нами и брать свою должок, блядь, за уничтожение Украины, блядь. Другого варианта у вас не будет, блядь. И никакой регион вам не должен, блядь. Ну, они никогда не выиграют против Украины. Никогда, блядь. Никогда. Вы Поэтому- поджопник получите, блядь. Поэтому вы должны понимать, что если сейчас Украина не проснется, то придется, когда мы проснемся, и это если, блядь, произойдет, нахуй, неизвестно когда, блядь, вот только тогда можно будет думать о репарациях. А до этого нет, все. Может там, если сейчас Трамп как-то постарается вам закончить эту ебучую войну как-то, я не знаю, как он это все сделает, блядь, сделали вместе. Может, тогда они придумают как-то вам репарации оплатить. В этот момент, пока, когда нас нету. Как-то, опять-таки, урвет с наших, так сказать, нахуй, земель, наши блага, так сказать, вот это золото и так далее. Вот как-то так. По-другому Василий, никак. проснуться от Как-то чего, так блин? ответил я. Проснуться мне, да, проснуться и, блядь, войти, короче, в систему, блядь, пропаганды российской, что ли, да? Как ты сейчас, блядь. Короче, Черт. будем, короче, все заканчивать, короче, это Давай, всю блядь, фишку. заканчивай этот черт. Потому что этот, Выходит, блядь, уже все, настроение портит. время 4, блядь, нахуй, отбой. 5 часов мы с вами, блин, до этого 2 часа я вел.
Давай я тебе позвоню. Василий, знаешь, я проснулся, и я, короче, уехал, короче, да, чтобы не жить под рабством. А ты, черт, бля, в болото живешь. Зачем нам просыпаться, мы еще спать не легли. Ну, они имеют в виду, проснись, короче, что, типа, Россия там туда-сюда, это. Пизду, блядь. Это ты проснись, блядь, у тебя глаза закрыты, и там шторка у тебя, блядь, перед ебальником, блядь, висит, блядь. Пресли, блядь, диванные герои, блин. Черт. Это же привет из Бурятии, блядь. Ой, блядь, он же из Бурятии писал. Тут под кабу зовешь, я отделяльщик. читал. От злобы не задохнись и туда-сюда. Эй, Александр, пойми одну вещь, блядь. Если ты узкожопый, Его нахуй, послали уже, блядь. если узкожопый, ты съебешься в свое Какой-то московское болото, малолетка блядь. зашел сюда. Ты не блядь. будешь, блядь, в Бурятии жить. Ты это осознавай, блядь. Поэтому, как бы, когда мы будем идти, блядь, забирать свои земли, блядь, Бурятия тоже так же будет И свободной. давайте съебывайтесь, с Чечни тоже, блядь. Мы там ненавидим вас, блядь. Вы воняете, вы там как рак, блядь, знаешь, как... Да как его называют? Раковая опухоль, да? Идите нахуй оттуда, блин. Я когда в Чечне был, я вас видел, я вас не хотел видеть, блин. Уезжайте оттуда нахуй, блядь, знаете? Вам там не место, вам там не рады. Просто люди скромные, да, они не хотят это, короче, показывать, чтобы, ну, мы вас ненавидим, вы свиньи, блин, вы воняете, вы немытые, короче, вонючие, блин, Ваньки, блядь, идите нахуй оттуда, блядь, пожалуйста. Просьба убедительная, даже, братуха. И съебываетесь тоже с странов СНГ, вас там тоже ненавидят, блядь. Черти, блядь, поубежали, короче, в Грузию, туда-сюда, чтобы на войну не пойти, короче. А вы в Грузии бомбили, черти, вы Чечню бомбили, блядь, а сейчас туда, блядь, съебываетесь. Двухголовый царский козлы, Короче, блядь. Всем давайте будем закрываться. Да. Этот, Блядь, как меня мы этот потом черт выйдем очень еще. сильно, короче, нервы поднял, блин. Я это... Да, гриппую, они же блин. принципиально так пишут, блядь, нахуй. Да. Очкометы. Таблицу умножения хоть знаю. Конечно, понимаю. Кому он пишет, это интересно. Подожди, я так сказал. Я 7 лет работал в военной полиции, у меня диплом, у меня медаль золотая. Я знаю, короче, больше 7 языков. Поверь мне, бля, я на 500 миллионов раз умнее, чем ты, блин. Чепуха, блядь. Иди нахуй отсюда. А это вот тебе пишут. Я слышал, что украинцы УНА и УНСО, турецкие серые волки, добровольцы, помогали чеченцам, также некоторые казахи и нагайцы были несколько арабов. Да, были. Были? Мало, такая малая часть, потому что их много не запускали. Мы не хотели, наши бойцы не хотели много их запускать. Да? Да, не хотели, потому что мы хорошо справлялись, понимаешь, маленькие группы. И я тебе так скажу, была охота такая, знаешь, как его называют, славная очень, я тебе так скажу. Я помню, когда за ними, короче, бегали, да, они кричали, где эти свиньи, короче, да, а они, короче, бегали в кварталы и просили у мирных людей, чтобы их спрятали, чтобы их бойцы, короче, чеченские не выебали. А мы же, короче, добрые, да, мы их прятали, да, понимаешь ли. Помню я по сегодняшний день, я вырос на войне. Ой, блин. Короче, не хочу это сказать, да. короче. Давай, будем закрывать тогда. Давайте. Все, давайте, на связи. Всем салам алейкум, хорошим и Да. этим пидорасам, Спокойной короче, ночи. иди нахуй. Всем